Так, салям, жамагат. Так, сейчас. Так, сейчас я попробую его перекинуть. Так. Туғанлар сәлем. Башқұртстан 2024 деген нәрсеге сайтымда ютубта мен стрим қазір башлайм. Кімге қызық керегіз бүгін тиктокқа шығып болмай, чүнки мен телеграмға шығам бүгін. Туғанлар сәлем. Башқұртстан 2024 деген нәрсеге сайтымда ютубта мен стрим қазір башлайм. Кімге қызық керегіз бүгін тиктокқа шығып болмай, чүнки мен телеграмға шығам бүгін. Туғанлар сәлем. Башқұртстан 2024 деген нәрсеге сайтымда ютубта мен стрим қазір башлайм. Так, сейчас я начну. Так, все это. Скинем деген кебек. Тикток тоже подготовлю просто. Так, салям, баркаши. Сейчас я все подготовлю. Интернет у меня один на всех деген кебек. Тупняк. Тупняк, не тупняк, но... Попробую сейчас что-нибудь. Закинул везде. Так. По этим, да? Рекламу в ТикТок закину, чтобы этот народ пошел. Так, сейчас что напишу. Привет, покинем сюда. Келді ма? Келді. Так, какие кэши? Так, поделюсь в телегу. Ага. Ясно. Я закинул вот, короче, в этот. Вот нельзя ли, интересно, вот через это вот этот закидываешь в Телеграм, получается, ссылку, там же можно через Телеграм просто смотреть, не заходя на верхнюю планку, где YouTube написано. Вот вы же просто можете нажать вот просто на play, и идет оно через Телеграм. Не так ли? Или все равно YouTube нужен там? Так, сейчас попробую. Это еще у меня ведь это новое, так скажем, да ведь? Так. Новостей до хрена, да? Так. Само собой, тему эфира я так написал, это поверхностно. Будем этот...
Только бардак такой этот у меня там в этом чертовом. В Телеграме столько групп, башку можно поломать. Нахрен они мне нужны вообще? Мусорка, блин. Так. Кто пишет, даже не видно этого бардака. Так. Ну, начнем, да, вот с какой-нибудь последней темы, то, что в группе, да, есть. Так, Трамп оказывает давление на европейские страны, требуя увеличить помощь Украине. Ну, это понятно. У него это... Вот этот, тот самый из башкортов закинул какую-то штуковину. Takip takımlarına gelip sattığım bütün kreditlerde başvuru kullandı. Sonra niye tegesinde tatar demezlerden? bu sefer kim tatarsa söylese şunu tatar diyorlar ya. Kendisinin tilde bir süreçten bildiğin de til Siyora bedni diyalek başka yazık yapıp gelip sattı. Sonra Так, попробуй видеочат в этом. Интересно просто. Так, включить микрофон. Вы в эфире. О, салям, кем барманда? Что? Короче, этот попробовал Телеграм еще раз выйти. Интересно, конечно. Телеграм меня прикалывает порой. Так. Так, ага, Мумат, салям. Короче, начнем, да? Ну, сегодня днем же было 2000. Кто такие сидели, вот эти 2000? Я просто в шоке был. Ну, кто такие 2000 тут повылазило, да? 2000 людей. Так. Ну-ка. Ага. Прикольно. Сейчас также попробуем включить трансляцию, да? Ну все, поехал, да? Иштелям ми? В телеге меня слышно, нет? Блин, я ж туда захожу. Черт. Блин, оттуда уже мне нельзя заходить же. Какого черта? Когда всё, вот так заходишь. Блин, идиотизм какой-то. Сейчас. Все, понял. Короче, мне... Окей. Туда в группу нельзя заходить, значит. Так. Давайте самый последний этот. 6 девушек отправили в зону боевых действий из СИЗО-1 в Махачкале. Дожили. Че, дагестанцев не осталось, что ли? Что-то я не понял. Как рассказала «Осторожно, новости», дагестанская активистка Лариса Бачиева 24 декабря 6 женщин из СИЗО-1 на Махачкале отправили на СВО. При этом только 2 арестантки были осуждены, остальные согласились отправиться в зону боевых действий, не дожидаясь приговора. Теперь так позволяет делать закон. Ненормально? Аминка, мой
Поздравляю с выходом. Хорошо, вот посмотришь. Справишься обязательно. Главное, ты доволен. Остальное пойду калитку открою. Ну, шакалы стоят Это все. что за шайтанки Девочек такие в отправляют на Дагестане? СВО. Вот так. У нас женщины тоже на СВО уходят. Слышно в телеге? А, все, понял. Вот девочка на СВО. Вот девочка на СВО. В камере сидели вместе. Телеграм вперед, да? Какое сегодня число? Ну, максимально 23, распространяйте. 12, 24. 24? Бать сильная, мы с тобой сильная, Саидочка. Вот город Махачкала. Мой номер 8988 431 29 29. Женщины СВО. Что за Вот они, радостные? бойцы СВО Российской Федерации Минобороны. Да, эти радостные. Все на вас держится, девочки, смотрите, победа за нами, по-любому. Так что я их поздравляю, что они вышли на волю, и это главное. Главное, что есть у человека, это воля. Это самое главное. Берегите ее, не сдавайтесь, будьте сильными, несмотря ни на что. И я говорю на всю страну, и своему судье Магомедов Ягузал, я не боюсь вас. И я не боялась, не боюсь. И я буду защищать себя до конца. Вот они, бойцы СВО Российской Федерации. Ну, что я могу сказать, конечно, здесь полнейший идиотизм. Это дожили, блин. И именно самое интересное, это из страны, хотел сказать, пока не страна, из того региона, где женщины, как говорится, у них должны быть там дома, там женщины должны быть правильные, там в хиджабе и так далее, там намаз укырга биш мәртәбә и так далее. Это что за хуйня? Это из той категории, что ли, дотационщиков, мужики-дотационщики, дагестанцы, а женщины СВОшницы, блядь. Охуенное, нахуй, сочетание, блядь. Просто поражаюсь, блядь. Но зато они могут, вот эти вот дотационщики и СВОшники, ездить в Казань, пиздить татарина, блядь. Вот такие вот у нас братья-дагестанцы. Так, казах четко ответил русскому нацику, вы только посмотрите. Давайте послушаем. ТикТок. Ну и в чем я не прав? Не братья вы нам, белорусам, казахи не братья. Я не русский, я белорус. Ну, во-первых, нам вообще похрен, кто ты. Понимаешь? Русский ты или белорус? Ты славяно-рус. Это во-первых. Во-вторых, конечно, вы нам не братья, тут ты прав. Во-первых, вы многобожники, а мы единобожники. Альхамдулиллях. А это самый главный аргумент и довод. Во-вторых, вы свиньку кушаете и водку пьете. Понимаете? Так что мы и не то, и не другое не делаем. Альхамдулиллях. В-третьих, ты не обрезанный, а мы обрезанные. Так что по этим трем фактам вы уже нам не братья. Хоть мы из одного почти русского его мира. И все. Это во-первых. Также, во-вторых, я тебе могу сказать, что волк по определению не может быть свинье братом, хоть они из одного животного мира. Волк это клыкастая, хищник, а свинья, она парнокопытная. И все. Всеядная. Похрен она и мясо ест, и овощи ест, и грязь, и помой, и все она ест. Так что по определению свинья волку не брат. Ты правильно говоришь. Так что мы с тобой вполне согласны. И знаешь, я тебе пожелаю, иди желуди кушай. Ну и в чем я не прав? Не братья вы нам, белорусам, казахи не братья. Я не русский, я белорус. Ну, во-первых, нам вообще похрен. Да это белорусу ответили. Что за белорус там, нацист, что ли? Или этот Лукашенко любит, блядь. Лукашенковские белорусы. Так, идем дальше. Что тут? Что за хрень? Появились новые кадры из самолета после взрыва. А, ну да, я тоже что-то где-то видел. На них видно в ТикТок весь полный вот этого уже самолета, всего вот этого. Ну да, как раз же у меня тема-то насчет самолета, само собой. Поэтому Башкортостан, Хам Татарстан, Алнаргатыш, этот должен понимать, что
вот то, что сейчас вот видите, да, ведь вот, и как оно будет сейчас отмазываться, скрываться, вот эта вся фигня, и вы пытаетесь в этом во лжи Путина, получается, хлопать ладошки, говорить yes, Путин прав, блин. Понимаете, вот в чем прикол у вас. И те же, и дагестанцы, вот эти, которые сейчас уходят на войну, все, понимаете? Поэтому я считаю, что в данный момент, допустим, вот пару дней вот эти, да, ведь вот, которые я не стримлю, думал, да, допустим, таким же макаром где-нибудь сейчас из Уфы там или из Казани что-нибудь прилетело бы, летело бы куда-нибудь, шлепнулось бы. Как вы себя повели бы? Кто был бы виноват? Украинцы, наверное, да ведь? В вашем репертуаре, наверное, всегда были бы виноваты украинцы. Но, увы, в данный момент, блядь, вообще, блядь, Украина не пахнет. Понимаете, у вас нету, блядь, той информации, чтобы кто-то там был виноват. Я же даже, когда еще даже ни хера не выяснили, я же вам сказал в ТикТоке, вот в ТикТоке я уже сказал, блядь, что крути, не крути, просто виноват Путин. Просто. А ответ тоже простен. Потому что идет война. Это еще плюс еще, конечно, и люди, конечно, такие, которые больно в десна целуются, эти вот эти, как его, Алиев, Эрдоган, вот это все, шушера. Я их же ненавижу, по сути, блядь, нахуй. Да я вообще власть ненавижу, нахуй. Любую, похуй какую, блядь. Потому что диктатурная она, блядь, вся. Похуй, азер он, турк он, блядь, вообще похуй. Он, как говорится, не за народ, блядь, не за народ. А лицемерное движение, когда ты как будто бы сидишь в Москве в этот день, у тебя падает самолет почему-то, и ты потом бежишь к своему народу, возвращаешься в Баку, блядь. Ну и чё? И чё? Вот теперь будет стоять вопрос того момента, если вы помните, когда всегда я говорю, блядь, Эрдоган пропиздошился где-то, такую тему сказал, что типа, блядь, нахуй, я войду в Палестину. Вот теперь давайте будем смотреть, кто здесь до конца дойдет. Алиев дойдет ли до конца за свой народ? Против Путина выйдет или нет? Вот это самый интересный момент. Вот самый интересный момент. Или там еще Казахстан втесается со своим тукайкой, сделает какую-то игру третьего лица. Вообще он не при делах, по идее, блядь. Это просто его аэропорт. Он вообще, его даже, считайте, его нету. Здесь есть только Путин и чей самолет. Вот из этого нужно исходить. Вот два варианта, вот два, пункт А, пункт Б есть. И, конечно, косвенный пидорас Кадыров. Косвенный пидорас, блядь. Это вот конкретно, блядь, потому что его жопу защищали там, блядь. Его жопу, блядь. Из-за него бомбили там все. Поэтому, блядь, кругами он, блядь, как, не знаю, блядь, бомжара, летает этот самолет, куда бы мне сесть, нахуй. Чё, блядь, нахуй, вот эти пилоты, блядь, что, пилоты нахуй, какие-то эти, что ли, блядь, хозяева, что ли, этой всей, этого аэродрома, блядь, куда хотят, туда сядут, куда сказали, туда и сел он. Но в этот момент, конечно, нужно, конечно, было бы делать так, чтобы, блядь, нахуй, чтобы было, блядь, какой-то, ну, спуск, блядь, плавный, не так, что бабах, нахуй. И в этот момент все говорят, суша. Мне кажется, блядь, чуть-чуть, блядь, ближе к воде ёбнулись бы, другое дело было бы. Мне кажется, клюнуть носом в воду, я думаю, блядь, не все сдохли бы. Понимаете? Все равно выплыли бы, блядь. Понимаете? Ближе к берегу и как бы чуть глубоко, чтобы нос, блядь, проглотил, чтобы удар проглотил, блядь. А не так, чтобы хуякс нахуй об этот пустыню, блядь. Замерзшую притом, блядь, зимой, блядь. Там ни песок, ни хуя, смотрю я там, блядь. А степь, блин. Железобетонная земля. Конечно, там все взорвется. Может, в воде оно не взорвалось бы. Но, увы, мы не пилоты. Не нам решать. Шуай.
Ну да, вот появились новые кадры из самолета после взрыва. На них видно из салона, что есть некое отверстие в обшивке от осколка. У сидящей рядом женщина повреждена нога. Самолет дважды пытался зайти на посадку в Грозном, но его не пускали из-за атаки БПЛА. На третьем круге рядом с самолетом раздался взрыв. Это могло быть средство ПВО. Из-за что в ЖТО время использовался «Панцирь». Что в это время, наверное, блядь, не ЖТО, блядь, в это время использовался «Панцирь». Вот, окей. Теперь прикиньте, вот я не расследователь, нахуй. Там, а то в ТикТоке пишут, сейчас каждый второй расследователь. Я не расследователь, мне это нахуй и не нужно, блядь. Тут просто можно понять очевидно. Вы видели, как в Казань летела БПЛА, да? Допустим, вот этот, шахеды. Такой разницы нету. Вот этот прямолинейный самолет летит. Ну, прямолинейный, так даже не самолет его, можно сказать, я не знаю, блядь. Страус, блядь, какой-то. Летит страус. И этот страус, что он может туда-сюда так быстро шмыгать, что ли, как этот, блядь, ракета такая, которая выпущенная через, блядь, реальная, блядь, ракета-стрелятель, да, так скажем, через хуево, как это называется, блядь. Вот оно что, меняло бы за секунду местоположение? Какая нахуй, блядь, разница была им, придуркам, блядь, дать, чтобы они в Грозном спустились? В чем проблема была, блядь? Что именно вот украинцы ждали этот самолет, да? И БПЛА будет искать его, да? Ищейка, да, БПЛА, блядь? Нахрена его не дали спуститься? Да похуй, зато бы спустились бы. А почему не дали? Вот тут-то и вопрос, почему дырки появились. Потому что дырки уже были на небе. Дырки уже были. Когда он туда-сюда мыкался, блядь, хотел спуститься. Поэтому-то хотели от себя, блядь, от греха подальше отмыться. Нихуя не получилось. Потому что Аллах Та'алям знает лучше нас, как будет, как говорится, обстановка. И все равно, как говорится, уже очевидно, блядь, весь мир увидел. Весь мир увидел. Это, я думаю, если даже это скроют, если айзера пойдут, блядь, по пятнам, нахуй, за узким миром, то и думайте после этого, это айзерам еще касается, вот отдельно айзерам, это будет как раз-таки вам урок, что ваши манкурты, президенты целуются десна, блядь, с Путиным. Поэтому вот будем ожидать, как будет идти обстановка. Посмотрим. Интересный самый момент это. Так, вот здесь какой-то тот самый из башкиртов, давайте послушаем. Вся тяжелая промышленность Советского Союза была построена, придумана, осуществлена, сконструирована, привезена, установлена гражданами Соединенных Штатов, инженерами и так далее. 1 июня 1931 года заключается огромное соглашение о постройке 90 металлургических заводов. В итоге было построено 1500 за несколько лет, 1500 заводов и фабрик, включая все главные. Все. Это значит, Сталинградский тракторный, это и Магнитка, это и АЗЛК, это и Днепрогэс. Сталинградский тракторный был полностью спроектирован, построен в Соединенных Штатах, разобран на 100 судах, перевезен в Советский Союз и собран американцами. У наших не получалось. Даже если брали оттуда трактор, разбирали, тут его не могли собрать. Поэтому покупали вместе с иностранными специалистами, американцами. 200 тысяч инженеров приехало в СССР. Плюс американские профессора обучили еще 300 тысяч наших специалистов. Это вот за несколько лет. Так, это от Габасова. Передайте это видео башкирским ватным коммунистам типа Ильшата, Мансафа и остальных, которые бредят до сих пор СССР и мечтают ее вернуть. Вот здесь почему-то, я не знаю, я нажимал, не нажимал, блин. Этот ебанутый, телеграм, звук выключился, блядь, в эфире. Не знаю, блядь. Вот сейчас вроде включился. Он был слышно в телеге было написано, да. Но я потом вырубился, как смотрю, блядь.
что-то не идет. Да, вдобавок еще этот украинский след преследует, этот, что прослеживается. Да. Это тоже я где-то сегодня услышал в новостях, что уже как бы пытаются украинцам навязать это, блядь. Ну а чё, блядь? Это же я вон, этот, ВКонтакте же я вам в тот день только показывал, блядь, сколько наездов на меня, блядь. Сразу же я из этой гей-Европы, блядь, там, я засланный, я с Украины, там, украинцем и так далее. Ну, короче, вся эта херня, как сегодня вот в ТикТоке там у меня бардак идет, пока еще вам сюда что-то я забыл загрузить, в ТикТоке бабушка активизировалась, блядь, из Германии вроде бы, с немецким, российский и немецкий флаг у нее, это сучка, Эльвира зовут, блядь, которая сейчас топит, блядь, за Путина там, ну, у меня в комментариях, но на нее минимум, блядь, не знаю, 1000, там, 2000 человек наехали на нее, ей, как говорится, покоя не дают. Ну, интересно почитать ее, блядь, комментарии потом. Так, прошу прощения, у меня в данный момент идет прямой стрим, эфир в Великобритании. Пожелаю землякам Башкортостана приятно провести эфир. Я после посмотрю на досуге в записи. Лады, пока. Ярар. Исансал. Уже представители прилетели Бразилии, для них престиж главный. Надеюсь, вот лишь бы вот их, эти, блядь, путинососы, блядь, что-то не сделали, потому что Бразилия, вроде бы, блядь, нахуй, в одной дыре, блядь, с этими, нахуй, путинососами. Они же, блядь, в какой-то херне сидят, в Бразилии, вроде бы, если не путаю. Бразилия, вроде бы, блядь. Поэтому, как бы, этот момент опасный. Бразилии больно тоже верить нельзя. Так, что тут дальше? До 100 тысяч в ближайшие полгода. Россия готовится к наплыву сирийцев. Может вместо китайцев теперь сирийцы, может, пойдут воевать, блядь, за Путина, блядь. Вот, интересно, блядь. БРИКС, ну. Вот в БРИКСе же есть же, блядь, Бразилия. Вот поэтому я и говорю. Всяко сейчас они скажут, блядь, бразилийцы, ну-ка, блядь, заткнитесь нахуй, туда-сюда. Башсик Мэгас. Будем что-то делать. Ну да, конечно, поздно, блядь, я вышел, но, блядь, выхода у меня не было другого. Не пока и кекерная киша утра, но потом, может, появятся люди. Не знаю, вот здесь, вот в телеге вообще никого нету, я так понял. Потому что телеграм, он, не знаю, утром, наверное, проснется. Так, вот, ну да, вот этого интересно. Чувака, который снимал с дрона, блин, вчера, его на 10 суток засунули в Казахстане. Вот я поражаюсь над этим тоже, блин. Так, ладно, давайте вот это почитаем, что тут пишет. Переводчик и компенсация аренды жилья, рабочие места, профессиональные курсы на программу на поддержке беженцев из Сирии из местного бюджета будет выделено почти 8 миллиардов рублей. Уже в первом полугодии 2025 года в Россию может приехать около 100 тысяч сирийцев. В настоящее время Федеральная миграционная служба России создает 12 крупных центров с общей возможностью приема и единовременного содержания 10 тысяч человек. Прибывающие из Сирии беженцы смогут проживать в этих центрах до 2 недель. Ровно столько времени выделяется местным властям, чтобы найти подходящее жилье для постановки проживания. Все расходы за жилье, аренда, коммунальные платежи, расходы и интернет будут возлагаться на местные бюджеты. В местах компактного проживания сирийцев будут сформированы специальные классы для детей из семей беженцев. Дети будут обеспечены необходимой одеждой, школьных принадлежностей, бесплатным питанием. Местным управлением культуры дано задание разработать экскурсионные маршруты для данной категории детей с целью ознакомления истории и культуры России. Эти маршруты в обязательном порядке будут включать поездки в Москву, Санкт-Петербург, посещение известных музеев, театров. Это, я сейчас, постойте, Туктавас. Это из той категории, блядь. Ты куда, Одиссей, без детей, без жены, блядь. Но этот хуй свой народ, короче, привезет, блядь, нахуй. Как Моисей, блядь, нахуй, бежал, блядь, со своим народом. И этот уебок, блядь, тоже своих, блядь, этих хуесосов привезет. Но опять-таки, когда вы говорите сирийцев, эти же, блядь, нахуй. Что за хуеплет это приедут? Это же враги наши приедут, блядь. Нахуй они нам нужны, блядь, там? Это же те, блядь, суки приедут, которые, блядь, с Асадом убивали, блядь, обычных других людей. Блядь, как их нация ебаная. Вот эти. Хуепутовская, асадовская нация же приедет, блядь.
Забыл, блядь, что за название было этой его нации, блядь. Пиздец, шайтаны приедут, ё-моё, блядь. ФМС РФ уже предоставила ВУЗ запрос о необходимости предоставления более 500 переводчиков арабского языка с числа студентов старших курсов. Также формируется база данных. Это вам не Курская шантропа, а почетные гости вынуждены искать новые рабочие места в России. Дома в Сирии казнить, насиловать и грабить им больше не разрешают. Россия в 2025 году примет около 100 тысяч мигрантов из Сирии. На поддержку выделяет 8 миллиардов. Я читал их. Ну вот, самое интересное, что новость была опубликована на официальных сайтах одного из московских округов, но в этот же день удалено. Роман Алексеев. Ну, если это, даже если, блядь, нахуй, это утка, блядь, но в пидорасии из одной какой-то утки потом смотришь и становится все настоящее, блядь, нахуй. Так что мы уже поняли, уже услышали. Так. Мировые СМИ поддерживают версию о попадении российского ПВО в азербайджанский самолет. Он был случайно подбит в аэропорту Грозного во время посадки, осуществить которую было проблематично, вероятно, из-за глушения сигнала GPS. Погибло 38 человек. Блогер, снявший доказательства крушения и снимки, которые использовали все мировые СМИ, арестован на 10 суток. С самого начала российская пропаганда запустила в сеть идею о птицах в двигателе, но фото и видео с места происшествия послужили опровержением этой лжи. Журналисты также успели взять интервью у сразу до этого, как с ними поговорили спецслужбы. Очевидно, что для России было бы выгодно, чтобы самолет упал в море и выживших не было. Но благодаря профессионализму пилотов в мире имеет свидетели и их доказательства. Вот этот момент я не согласен. В море упало бы, блядь, наоборот, все живы, я думаю, были бы. Придурки, блядь. Чё, в Казахстане, чё, в воде сейчас замерзнуть, сдохнуть можно, что ли? Я не могу понять, блядь. Упало, двери открыли, постарались выплыть, блядь. Да, больше, наоборот, выжило бы, блядь, больше. А не тупо, блядь, хуяк, блядь, а бетон хуярить себя. Ну, тоже, да ну нахуй, блядь. Пишут, блядь, еще наглую это пишут на весь мир вот такое, что типа, в воду упал бы, сдох бы, блядь. Я думаю, наоборот, самолет в воду упадет, выживет он, блядь. Мягкая отдача от воды идет, блядь. Получается, он чисто, блядь, утонет, да, грубо говоря. А не так, что, блядь, нахуй, самолет утонет. Не люди же, блядь. Люди же не долбоебы, блядь. Выплывут хоть как, блядь. И получается, ну, я не знаю, блядь. И плюс, и вот еще от себя. Какого хуя те, которые были прикованы спереди, блядь, на стулья эти ебаные кресла. Назад нельзя было отойти, придуркам. Всем бежать назад. Не было, блядь, этого момента, а? Блядь, не мог этот пилот долбоеб сказать, бежать назад к хвосту, блядь. Если он видит, что ныряют люди носом, блядь, значит, явно на хвост надо бежать. Хотя бы будет шанс всех. И все, блядь, зацепились бы об эти стулья и ёбнулись бы все вместе в одной куче. Ну и хуй с ним. Больше, наверное, остались бы. Они так сидели, половина людей там, половина тут, блядь. Даже по видео же видно, блядь. Нахрена? Нахрена? Самоубийство, блядь, сами совершили, блядь. Тупость, блядь. Поэтому никогда не слушайте в самолете, когда говорят, сидите, не вставайте, блядь. Пошла нахуй, въебали нахуй этой, блядь, стюардессе ебаной, блядь, нахуй. И сказали, вот мы уже видели, нахуй, мы уже видели, блядь. Только в конец самолета надо ебашить. Но там тоже, опять-таки, не угадаешь. Хуяс, может, дёбнули конец самолета, наоборот, там дыра огромная, блядь, и там ты выпадешь просто, блядь. Тут ты уже хуй поймешь, блядь, где или назад, или вперед бежать, блядь. Алла, бля. Вот этот момент тоже есть. Так что, блядь, в самолете один хуй ты не выживешь, блядь. Все, это песчана. Вот так вот. Упавший казахстанский самолет могли сбить российское ПВО. Окей. Ну да, сбила российское ПВО. Ну явно. Там миллион дыр, блядь. Пиздец, нахуй. И самое интересное, в ТикТоке, если кто видел, видео видели, то, что ебашатся вот эти... блядь, как это называется? Ну, вот эти железяки, которые брызнули туда. И типа... азерская, наверное, короче,
видео сделали, короче, как будто бы спереди на этих тоже хуярится вот этот, летит вот этот, сука, панцирь, блядь, и брызгает вот этим, как это, блядь, сука, разрушением, да, и по стеклам, короче, и типа умирают эти, ну, и дырки так образовываются. Окей. Оно было и может и спереди, и сзади. Хуй знает. Почему-то там только спереди показывается в ТикТоке, а сзади нету. Какой-то тоже тупизм, блядь. Недоделанный, блядь. Ну вот это инфографика, блядь. Видео такое. Вот, видео из салона, вот, да? Вот давайте. Сейчас я. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Hani sakin olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sabaha 20 nefer gelsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. И вот этот мужик снимает, видите, вот на той стороне почему-то стоят люди на ногах. Всяко стюардессы. Черным, кто такие стоят там? Ну вот это вот люди, ортка не могли что ли переслазить, да, вот перекинуться назад, что они не могли? Вот поражаюсь, вроде и места пустые, до хрена пустых мест, не полный самолет. Прижались бы в кучу, вместе, вот так, блядь, и назад. Ой, блядь, нету у людей самосохранности, ну нету, тупизм. А потому что мандраж схватывает, блядь. Тут что за хуйня? Труселя, блядь. Использованные труселя, нахуй, в армейку, блядь, отправляют. Заебись, нахуй. Мальчикам без трусиков в госпиталях отправили эти самые трусики. Правда, рваные и грязные. Это называется помощь бойцам СВО, блядь. Нихуя себе, нахуй, блядь. Я охуею, блядь. Очередная помощь. Трусики. Смотрим дальше. То же самое, застиранные старые мужские труселя. Я хуею, блядь, ну, пидорасии же, Китай рядом, блядь. Трусы, блядь, стоят минимум, наверное, блядь, 1 евро, блядь. Оптом, если его даже купишь, блядь, дешевле, чем старые отправлять. Я хуею, блядь. Вот так, блядь, вас любят, блядь, а вы идете в эти, блядь, нахуй, войска, блядь, где даже вам трусы новые не могут подарить, блядь, сука. Я хуею, блядь, я хуею. Позорище, блядь. О, Ахмад Сила, да, Ахмад Сила, базара нет. По удивительному совпадению, в то же время, когда разбился азербайджанский самолет, летевший в Чечню, над Грозным летели беспилотники, которые пытались сбить местный ПВО, аэропорты работали с нарушением режима. Есть предположение о том, что разбившийся борт метался между аэропортами в поисках аэродрома по причине атак БПЛА, которые зафиксированы на многочисленных видео. Еще до сообщения о проблемах с двигателем борт дважды перенаправляли из одного аэропорта в другой по причине метеоусловий. Сначала Махачкалу, а потом Актау, хотя изначально летел он Грозный. До этого аэропорт Грозного был закрыт из-за атак БПЛА. Пока это лишь одна из версий причин происшедшего крушения. Возможно, двигатель был поврежден не птицами. Ебанизм. Какие нахуй птицы? Я не могу понять, блядь. БПЛА летит, и чё? Очередная. БПЛА сбили, и в этот момент, блядь, и самолет нахуй задели. Мимолетно.
Крупнейшее крушение самолета в Казахстане, что известно к этому часу. Утром 25 декабря в районе аэропорта Актау разбился пассажирский самолет Embraer 190 авиакомпании Azerbaijan Airlines. И следующий рейс Баку-Грозный. На борту находились 67 человек, 62 пассажира и 5 членов экипажа. Число жертв пассажиров выжили 28 человек, включая 3 детей. В тяжелом состоянии находятся 9 пассажиров. Найдены тела 4 погибших. Точное число жертв уточняется. Предварительно оба пилота погибли. По данным источников базы, из всего экипажа выжили бортпроводник и бортпроводница. Причина катастрофы, по официальным данным, самолет со статьей птиц и вызвана ситуация, блядь. Очевидцы также осуществили о взрыве кислородного баллона на борту. Пиздеж, блядь. Ну, это пиздеж, понятно. А, вот самое интересное, вот, кому попали черные ящики, блядь. Вот самое интересное, вот черные ящики. Что скажут черные ящики? Ну, будем посмотреть. Удивительно просто. Владикавказ, странный взрыв. И в тот же день, вроде бы, еще во Владикавказе что-то ебануло, блядь. Сказали газ в каком-то торговом центре, блядь, нахуй. Тоже что-то, блядь, какая-то странная вещь, блядь. Ну, короче говоря, все это, блядь, говорит о том, Туанар, что полная вот эта абсурдная ситуация, которая, блядь, чувак пишет, вот в телеге тоже убавили трафик, говорит, сообщение долго доходит. Нихуя себе, блядь. А сейчас вот что-нибудь видно в телеге? Не из Казахстана, а вот с Башкортостана или с России кто-нибудь видит телегу вообще вот это вот? Слышно вам, нет? Салават Абы, наверное, спит, наверное, никто что-то не подключается. В телегу же вы можете заходить вроде бы. Можно же этот добавлять, вопросы задавать туда-сюда. Вроде бы же можно. Нет? Так, ладно. Тамақны юшлеп тұрам постоянно. Ну вот он мигает какой-то. Я никогда видеочат не делал, блядь, в телеге. Первый раз вижу, блядь, даже, блядь. Что за хрень. Мигает, короче. Когда я говорю, он начинает мигать. Вот это вся поеботина. Понятно, короче. Кстати, блядь. А, вот же я вижу чувака, блин. Один чувак слушает меня, ёпта. Блядь, я не разбираюсь, сука. Понятно. Так. Давайте по телеге пройдемся. Что тут мы закидывали? Ну вот. Вот это мы не слушали или не слушали в начале. Всю жизнь думал, говорит, что он татарин. Не тегісінде татар деп жаздырдым. Uşağında kim Tatarca söylese şunu Tatar diller ya. Akası benim tilde bir söylerken biliyordum da til Sivri Zapadni diyalek başka eski yazık edildi. Şuna. Менің білән келешем. Айтам бит, блядь, да хуя я поражался, блядь, Башкортостанда, блядь, глаза узкие, говорит, мен татар. Ёб твою мать, да, что-то не то, блядь. Я поражался. А мы-то что, блядь, удивляемся, потому что, как говорится, мы же с Узбекистана, блядь, мы же знаем, если с узкими глазами, значит, кыргыз. Мы как бы тесно связанные люди, мы никак не можем. И хуяс приезжаешь сюда, и Башкортостанга, и он говорит, блядь, я татар, блядь, узкие глаза, ёб тагадынский конь, блядь, что за хрень, блядь. Я же постоянно говорил, блядь, вот оно что, блядь, видите? Вот, а почему? Принцип, мне кажется, был, чтобы башкиры не выебывались, уменьшить и таким образом увеличить татар, а татары, которые нахуй продажные, на Москву, которые работают,
Таким образом, короче, чтобы у них был дисбаланс, блядь. Вот. Я думаю, так просто это тут. Очень просто. Заявлено как первый пленный боец армии КНДР. Вот, поймали какого-то хуя. Че он где-то, он лежит, блядь. Кореец, блядь. Вот корейцам тоже удивляет, блядь, нахуй, а? Приехали, да, блядь, съебитесь в Украину, да, блядь, наоборот, съебитесь, предайте своего, предайте Путина, и наоборот, в Украину перекиньтесь, нахуй, и ебашьте против Москвы, блядь. Хоть спасение будет у вас, долбоебы. Россия опять сбивает самолет, как в 2014 году. Кутаев Айсен. О, вот этот Руслан Кутаев. Постоянно его фамилию, блядь, забываю. Кутаев, блядь. Ёбаный в рот. Что говорят они? Чуть-чуть послушаем. Что-то. Поверхностно. А этот чувак, короче, куда он пошел, блин, я не понял. Вот этот Фарваз Баймухаметов. Куда он пошел? Другой эфир, я не понял. Какой эфир он пошел в Великобритании? А кто из Великобритании выходит в эфир, интересно? Кто в курсе? Что за эфир? Блядь, не тянет, прикиньте, блядь. Вот третий телефон уже не тянет видео, блядь. Что за дерьмо? Звука нету. Получается... не тянет туслар, блядь. Симонян оскорбила Казахстан. Интересно, ну-ка. Что за хрень? Блядь. Не тянет, сука. О, заработала, блядь. 3 минуты, давайте. Небезызвестная российская пропагандистка Маргарита Симонян вновь попытался оскорбить Казахстан, когда сказала, если нужно будет, мы опять разберемся с какими-нибудь бармалеями в Казахстане. Имелось в виду, конечно, вторжение структур ОДКБ под водительством России, те события, которые происходили в Казахстане в конце 21-го, начале 22-х годов. Ты помнишь, как мы смеялись, когда американцы ушли из Афганистана? Мы смеялись над ними. И будут ли над нами смеяться, что мы ушли из Сирии? Я не могу понять, Слав, ты чего добиваешься? Ты хочешь, чтобы я посмеялась над своей родиной? Я этого делать не буду. Ничего хорошего в том, что мы ушли из Сирии, нет. Я была бы счастлива, чтобы мы могли себе позволить и на Украине, и в Сирии, и если еще раз там позовут с кем-нибудь разобраться с какими-нибудь бармалеями в Казахстане. К сожалению, пока этого нет. Мы не можем подменить собой армию Сирии. Не можем. Ее, в общем-то, эти наскоки, они имеют долгую историю. Так же, как ее муженек Тигран Кеосаян, который в прямом смысле оскорблял и всячески пытался надавить на Казахстан, говоря о том, что если что, мы покажем вам, кто главный в доме. Или, как здесь не вспомнить, когда летом 22-го года Симонян во время дискуссии в России на каком-то форуме с президентом Казахстана Токаевым тоже получила по заслугам, предложив тому признать ЛНР и ДНР. И Токаев сказал, что они не признают эти квазигосударственные образования. Ва алейкум ассалам. Айбулат. Боймаққа сәлем. Алсыновны һәр вакыт искә алып торабыз. Онытмайбыз. Шунарга, Боймақтагыларга таратыгыз мына менә сүзләрне. Как раз әйбәт чыктың аны. Әйтәм дип торганым. Короче, мына күреп торасыз, туганлар. Мен бит инде Уфа ягыннан. Сез астарак инде Башкортстанны нәрсәкәй аскы ягындагы башкортлар. Сезгә бер сүз. Таратыгыз моны конкретно. Потому что мен һәр вакыт әйтәм, Башкортстаннан кемдер бармы, юкмы дип миңа нәрсәкәй ответ бирегез дип торам бит инде.
Ruslan Abbasovni aytgan ishlari aybat. No konkretikaga shoqirmay. Shularga shoqirmagani uchun men sizga kidаю заявку, так скажем, да, ведь, чтобы ishda bütün molaylar, yigitlar 30dan 50ga xatli hammasi әзерләнеп tursunlar. Qurol qo'lga tushgach, сразу biz narsaga Moskvaga boramiz. Mana shunlarga siz ruhli, duhli degan kabi bütün yoqdan siz әзер bo'lib turib deysiz. Поэтому siz shul ayberga siz nechikdir indagiz, nechikdir mana Telegramga yozalasiz. Tutmay ekan mana ha men Telegramda da ketib boraman, mana bir kishi o'tirib Telegramga kiragiz, nechikdir endi. И таким образом нужно bizga, butunimizga быть на связи, чтобы рано или поздно, я сегодня только говорил, я не буду говорить, скоро, будем говорить скоро baribir biz Boshqirdistonga ham Tataristonga kiramiz. Shuning uchun Moskvaga borir uchun bizga ishonchli, bizga tege Manqur tugul, Xabirovni yog'indagi tugul yigitlar bizga kerak bo'lacak. Chunki bu sug'ish, ozoqli sug'ish bo'la, Moskvadan chiqib ketuv ham bir qachonda qaytib kelmay bo'la bu. И насчет границ, eshitgan bo'lsang, границаны тоже сосредотачивайте, что quvondiqdan boshlab ustga Nenetsey deb qo'yam, yana Neneyslar yog'ina xatli butun yer bizniki bo'lacak. Вы не рассчитывайте только, что будет только ustagina Boshqirdistonni ustagina bo'la tam narsakay bizniki yo'q. Perimda bizniki bo'la, Komida bizniki bo'la, butun mana shu qirda turgan suvga xatli yerlar bizniki bo'lacak. Bizniki bo'lacak. Даже если добавим сюда, перескакиваю чуть на другую тему, как Трамп сказал, Дания сказала, идите нахуй, Трамп зуб или глаз, или как это, положил, блядь, на остров этот, блядь, на Гренландию, поэтому если он туймаслар, будет Трамп, Путин, туймаслар, если они могут это делать, да, сделать, почему мы не можем сделать, чтобы біздің Башкортостан стал большой? Нас кто-то держит? Над нами есть хозяева? Ответьте, вот каждый пусть задает этот вопрос. Біздің үстімізде хужа юк. Шунарға буйсынмағыз. Урысқа буйсынмағыз бір қошанда. Только өзіңізге дус болығыз, өзіңізге яқын болығыз, бірләшігіз, бірден болығыз. Шунда ғана біз жеңіп шыға алабыз. Шулай ғана мына. Шундай примерно мына шу башқа келген әйберлерін пока айттым енді. Шулай, дуслар. Потому что они стоят на позициях норм международного права. Ну и здесь, видимо, прослеживается вот некая такая боль-месть со стороны этой семейки Кеосаянов-Симонянов, которые точат зуб на казахов. И с учетом того, что случилось вчера в городе Актау, Казахстане. Ведь теперь уже практически официально известно, что этим крушением, за этим крушением стоит Россия, потому что этот самолет был обстрелян системой противовоздушной обороны «Панцирь-1». Мы вчера сделали об этом ролик, боты набежали, всячески питали, орали, кричали, верещали. Призовем к ответу. Призовите своих убийц, маньяков, Симонянов, Кеосаянов. Вот кто по-настоящему разжигатель, сидящий на храчах народных. Так что эта история, судя по всему, еще просто так не закончится, потому что у Москвы зуб на Казахстан имеется, и этот зуб она точит и точит каждый день. Shunday hal. Shunarga birinchidan bu mana shuni kommentariyasini birinchi bu aybirni aytaman. Boshqirdiston, когда рот открывается про Казахстан, Башкортостан сразу должен откликаться. Потому что Башкортостан оша үтілі Казахстанға. Қырдан үтілмей, аңладыңызмы? Қырдан никогда не пойдут, они пойдут через нас. Почему? Потому что Кырда, они думают, что живут узкожопые. И они не будут своих трогать. Они пойдут через нас, чтобы безне
Qozoq туғанларға qarşı душман işler үшін. Понимаете? Вот таким макаром пойдут они. Они не пойдут там через Челябинск, через, хрен знает откуда там, с Тывы, блин, в Казахстан не зайдут. Они зайдут через нас. Именно вот через этот Кувандык. И это как бы вам не страшилка, это не намек вам ни на что. Это конкретика. Конкретика. Почему? Потому что эти узкожопые, блядь, вот эти русский мир, это как это, блядь. Это группировка вот это, как, блядь, забыл. Узкая община, блядь. Ой, блядь, unutqanman, прикиньте. Узкая община не зря Башкортостанда, как говорится, орудует. Подготовка. Подготовка к тому, что, блин, если здесь вот эти вот два, так скажем, шустрых пацана вдруг что-то произойдет, казах, блин, башкорт, то здесь будет пиздец. Понимаете смысл? Поэтому, как говорится, там самая такая обстановочка опасная. И вот этот момент вы не должны забывать. Без это должны понимать. Безне, как это узкожопые говорят, только через наш труп. Казахстанга кіру только через наш труп болырға тиіш. Но 22-ші жылына, оказывается, кіргенлер. Я просто в ахуе, блядь. Как туда они зашли? Ну, опять-таки, как они туда зашли? Они вообще с другого конца Казахстана эту всю тематику начали. Там что-то произошло у них. Понимаете смысл какой? Там же и не поймешь, с какого места это они могут начать. Он судабар. Но смысл того, что если какая-то канитель начнется, они все равно через нас пройдут. Через нас пройдут. Поэтому мы должны понимать, что если вот такая херня, Аллах сакласын, будет, как в Украине, ну, как говорится, мен сізге, как говорится, сразу айтып қоям, башқұртлар һәм татарлар бірсігіз қозғалмасқа тиіссіз Қазақстан жағына. Бірсігіз. Мың манқұрт болсаң да сен ол жаққа вообще қырын қарамасқа тиіссің. Понимаете смысл? Поэтому вот этого всего этого дерьма избежать, нам заранее надо это сделать. Заранее ликвидировать, блядь, Москву. Заранее. А для этого нам всего лишь надо, блядь, всем разобраться, кто что хочет. Башқұртстан мен Татарстанда. Особенно вот Баймақтағыларға, мына Баймақтағы мала язған екен менге. Баймақтағыларға айтам. Құтырып Башқұртстанны қолға ала тұрған башқұртлар керек. Баймақ тау үшін тұрғаш, халық үшін тұрмас мекен деген мында сұрау шыға. Шуларға халық үшін тұрға керек. Ал Сыновны бір хатасын, ошибкасын көрдік. Бірінші, за то, что они топили за гору. Это огромный косяк. Я изначально сразу сказал, за гору топить не надо. Топить надо за людей, за живых людей. Поэтому хазыринді, әрбір отырған Алсынов, 80 нешек, 90 кіші отырған, онардан соң отырғанлар әрбірі бізнің құлда. Біз оларға жауапгер. Біз оларға жауап берушілер. Шулар отырулары, как Сирияда, отырған зинданда кішілер кебек. Сіз уйламағыз, что эта вся херня, она такая все просто, вы думаете, все это пройдет, так, они отсидят 4 года, выйдут. Нет. Это вот это наша пассивность, почему они сидят. Они вообще по идее не должны сидеть. Хабиров должен вообще сидеть там. Нашу моментно мы упустили. Но мы до сих пор говорим об этом. До сих пор тема не закрыта. До сих пор. Мен har vaqt айтам, мына шерлап кетіп, что-то у меня крышняк поехал в последнее время. Никак не могу связаться с Айгуль Лион. Вот вспомнил только что, блин, опять. Если Габасов не хочет, надо, значит, с Айгуль Лион связаться. Поговорить с ней, чтобы она вывела на эфир мои слова. Когда Башкортостан һәм Татарстан будет собирать свои войска? Первый вопрос. Когда мы будем собираться? И это же транслировать украинцам.
Понимаете? А не так, что, блин, вот, конечно, жил мы, как Кашапов, собери 20 человек, мне он сказал же, жил мы, а вы что-нибудь делаете, чтобы они собрались? Вы кто-нибудь складываетесь, как украинцы, по 20 гривен, чтобы что-то собралось? Да никто! Еще куражатся и тыпкана юрилер безнекелер. Потому что им ничего не надо. Идут вон женщины на войну. Позор, блядь, с Дагестана, блядь. Пиздец. Завтра не забуду, выскажу эту тему, блядь, в ТикТок. Чтобы дошло до дагестанцев, блядь. Обзорчик такой сделаю. Тыгдынский, блядь, дагестанцы, которые, блядь, хотонларын тута білмегенлер, будут еще нам, блядь, указывать, как жить мусульманам, как жить правильно мусульманам, татарам или башкиртам. Если ваши жены из тюрьмы, ну, так же жены Дагестана, блядь, женщины из тюрьмы идут, блядь, нахуй на войну, блядь. Не позор ли, а? Не позор ли аксакалам Дагестана, блядь, такую хрень, блядь, пропускать, блядь, мимо глаз, мимо ушей? Я считаю, это полная уже деградация, нахуй, народа. Деградация, блядь, я не знаю, где этот Чаринский, который должен, блядь, нахуй, пиздюлей, грубо говоря, блядь, словесных надавать, лещей, блядь, нахуй, полному дагестанскому народу, блядь. Что за хуйня, блядь? Просто удивительный халь, Дуслар, блядь. Так случается со всеми сотрудниками диктатора или почти со всеми. Это люди Асада, казненные новой властью Сирии. Что тут произошло? Ну вот, да, вот убежали и троих достигли, нахуй, да, троих ебанули, то ли на голову колготки одели, то ли они просто сдохли, я не понял, что за хуйня. Вот так вот. Так, вот здесь что говорят. Мы же не воюем с Украиной, с украинцами. Мы воюем с нацизмом и с нацистами. Вот в Купец заходили, там люди наши были. Никто не протестовал. Никто не протестовал. Я даже больше скажу, когда в Купинск первые полгода там вообще мирная жизнь шла, как будто там вообще войны нет. Не шептались по углам? Да нет, шептались по углам, везде шептались. И сейчас шепчутся. Ну... А вообще возможно, что мы еще к какому-то городу вот так подойдем, а его просто отдадут жители? Такое вообще еще возможно? Такое невозможно. Уже нет? Нет. Нет, друзья из батальона «Восток», вот люди, которые воевали с 2014 года, вообще с первых дней, да, они, вот мы, когда готовились, только начали заходить в Мариуполь, микрорайон Восточный, это первый квартал, они говорят, пусть только кто-то хоть рот откроет против России, против ДНР, сразу выбьем прикладом все зубы. Пусть кто-то только рот откроет против России, сразу все зубы прикладом выпьем. Это освободитель рассказывает, как украинцы буквально по всей стране мечтали оказаться в России. Радостно встречали российских военных, но почему-то шептались по углам. Впрочем, недовольным сразу дали понять, что если хотят жить, придется любить Россию. Как, говорите? Искреннее и свободное желание народа? Пиздец, пиздец. Вот эта тема. Да уж, Дуслар, блядь. И в Крыму то же самое было, Дуслар. В Крыму то же самое было. У меня это лично своя сестра рассказывала, блядь. В Крыму, блядь, только так нахуй. Как говорится, гасили по полной нахрен. Вот это в Севастополе, Симферополе. Там пиздец нахуй. Там по аулам, может, не доходило, но, блядь, по городам, да. Встал, и тебя нету нахуй. Как этот, раньше, блядь, Башкортостанда, во время СССР, блядь, что-нибудь ляпнул нахуй, утром тебя уже нету нахуй. Ночью забрали тебя куда-то. Все. Всякие НКВД, блядь. Типа того, блядь. Как устроены магазины в Северной Корее? Виталий Манский провел 3 месяца в Пхеньяне, снимая фильм в лучах солнца. Что за хуйня? Ну-ка. Ёбаный в рот. Это что за нахуй?
Чё все с черным, блядь, ходят? Чё за хрень там? Люди нас ждут еще на выходе. Отлично, много. Ну, а это дежурство по подъезду. Все очень исправно дежурят. В свой первый приезд меня отвели в универмаг номер 1, который находится на центральной улице города. Про просторные залы, отсутствие каких-либо очередей. А более внимательный взгляд на магазин дал понять, что в принципе в этом магазине никто ничего не покупает. То есть все присутствующие в магазине это просто, ну, как посетители выставки достижений народного хозяйства. Совсем рискованный был эксперимент в центральном магазине. Я видел, что, в принципе, что-то мелькало такое цветное. И вот однажды не удалось в этот магазин войти. И я, конечно, был поражен, что этим цветным, что я видел из проезжающего автомобиля, были надутые шарики, лежащие в витринах. Охуеть. Там жрать нечего в магазине, блядь. Сейчас мы снимаем очередной эпизод. Счастливые дети выбегают из счастливой школы. Вот как это происходит. Вот там впереди корейские организаторы, они... Вот уже не могу говорить, потому что подходит один. Вот так вот. Вот так вот, да. Это я вспомнил, знаете, что за время? Это 90-е годы, мое детство в Узбекистане. Зимой. Черно-белое. Все в пальто, чапанах черных, ну, разных. И вот такое положение. У нас же как бы улица полная, людей много в Узбекистане. И вот так вот на рынок идешь туда-сюда. Но у нас магазины, рынки. Это все было, блядь. Ну, вот реально, вот этого ебанизма, альхамдулилля, мы не видели, оказывается, даже в том же Узбекистане. Хоть мы говорили, что жрать нечего, блядь, хлеба нету, дока хлеба начали делать, блядь, такие булочки, как в булочках, вроде буханка, а нажмешь, блядь, один даже ты не наешься на этот хлеб. Вот так воздушные хлеба начали делать. То ли, блядь, из-за того, что газа не было, то ли из-за того, что муки не было. Мука была казахстанская у нас, само собой, высший сорт. Там не было узбекской муки. Был хлебокомбинат, где, конечно, хлеб был, тяжелый хлеб был, но он не просеянный был, блядь. Из него все нахуй могло выйти, блядь, мусор, блядь, из камень, туда-сюда, блядь, из этого хлеба, блядь. Вот так было. Хуй знает, почему они так делали. Ну, наверное, тупость нахуй была у людей, блядь. Сеять не хотели, просеивать не хотели, блядь, я не знаю, ситом, блядь. Беспредел был, блядь. Все. Но вот то, что сейчас, вот минуту вот этого дерьма я увидел, я вспомнил Узбекистан, но нихуя не похоже с Узбекистаном. И это в данный момент, блядь. Я в 90-е годы говорю, мое детство, а здесь в данный момент, понимаете, мне 39, блядь. Грубо говоря, 40 лет назад я что говорю? Мы так не жили. Даже в том Узбекистане. Не то, что там в России. Я же в каком-то эфире, если помните, пару месяцев назад говорил, что Башкортостанда, когда мы переехали, я охуевал то, что у нас в погребе у бабушки всегда были апельсины, блядь. Но в Узбекистане апельсины, конечно, не были. Хуй знает почему. Короче, в Уфе, блядь, фрукты вообще не проблема была. Это, как себя помню, давайте с 90... Ну, с 90-го можно тоже сказать, само собой. Ну, давайте с 95-го не соврать, чтобы мне 10 лет уже, как бы ты более-менее адекватен. С 95-го и пошло, блядь. Было нормально. Вообще, блядь, там муки нету, того нету, этого нету. Нихуя такого не было в Башкортостане. Нихуя. Может, вот до 95-го что-то было, я не знаю, блядь. Когда мы жили в Узбекистане. Ну,
Мы когда каждое лето приезжали, блядь, все было. Поэтому, как бы, я считаю, что Башкортостан, конечно, дохуя хорошо жил, чем Узбекистан в свое время. Вот так вот. Плюс, конечно, мы и в ауле, конечно, жили. Наверное, не знаю, все было. Мясо, все вот это, да. Поэтому, туғанлар, сочувствую корейцам, которые сейчас живут в таком мире. И к чему я это? Башкортостан, Татарстан почти что сейчас, в 21 веке, докатывается к такому моменту. К какому моменту? Голодомором как бы вас не возьмут, как говорится, в 21 веке уже, как бы вы уже не дураки, блядь. Но вот такой гестаповский режим, блядь, отключение Ютуба, в первую очередь, блядь, там в дальнейшем, может, WhatsApp и так далее, вот это и есть, блядь, ваш вакуум. Понимаете? Это и есть ваш вакуум, и вот этими моментами, осколочками маленькими пока, можно сравнивать вас с этой ебаной Северной Кореей. И самое главное, нәрсәне сравнивать мында, сіз эндамисіз, сіз сүлямисіз, сіз күрәшмисіз, вот ваш косяк. И вы этим становитесь похожи на этих ебаных корейцев, которые всю жизнь молчат, всю жизнь в коммунизме. Китай то же самое. Но в Китае более-менее вроде люди живут, блядь. Какие-то техники у них есть, что-то делают, они туда-сюда ездят, блядь. Но в Корее, вы где видели корейца северного, куда-то ездил? Нихуя, вон, на войну только приехали первый раз в жизни, блядь. Поэтому Башкортостан, да, Татарстан, да. Не говоря, блядь, другие регионы еще, блядь. Тыва, блядь, Бурятия, Якуты, они же вообще дикий запад, нахуй. Точнее, Дикий Восток, блядь. Вестерн, блядь. Со времен, блядь, индейцев, блядь, в Америке, блядь. Из той категории же, блядь. Да, кулабызда телефон бар, интернет бар, мы такие, вроде в 21 веке, но мозги-то у нас, блядь, не 21 века, понимаете, туғанлар. Мозги наши трусливые. Трусливые ничем не отличаются от этих корейцев, которые на войне. Потому что вы сейчас бок о бок с ними. Вот это и убивает, блядь, что біздің башкортлар, хам татарлар пиздец заманкуртились, что не видят, блядь, рядом, что происходит. А мы стараемся вам что-то доказать, наверное, я не знаю, показать, что мы неправильно живем, блядь, неправильно колее идем, туғанлар. Мы вообще неправильно прем, блядь. Үләсебез килми. Иң мөһим бер кешене нәрсәсе жан икән. Һәрбер кешегә жаны үзенә кыйбат. Кирәк әйме? Жаныбыз кирәк әйме, блядь. Мана мин дә 3 көн, 4 көн ширләдем. Жумадан бирле мана понедельник более-менее начал приходить в себя. Жан кирәк. Үләсе килми нахуй. От гриппа. Даже просто от гриппа. А я вам говорю, против Москвы идти. Конечно, у вас, наверное, самый высший сортный в мозге страх ваш сразу подключается, наверное, когда я об этом говорю, блядь. Идти против Москвы. А зато, когда вам говорят, идите, блядь, украинцев мочить, блядь, вы идете, блядь. Вот этот интересный момент. Почему он так не может он как-то деформацию иметь, блядь, против Москвы? Почему вы не можете переделаться под Москву? В чем проблема? Ну, давайте самого низкого такого, скажем, блядь, окша юкма. Окша без биральмибез. Лично я вам, блядь, если имел бы денег, я вам, блядь, не 200 тысяч, я вам каждому, блядь, нахуй дохуя платил бы, даже, вообще дохуя, даже цифры не хочу говорить. Каждому, который пойдет против Москвы, блядь. Не жалко, вот против Москвы не должно быть жалко денег. Вот к чему мы должны, как говорится, стремиться. Не жалко против Москвы для вас денег. Лишь бы уничтожена была Москва. Поэтому сейчас приходит мне мысль, короче, туғанлар. Я же говорю всегда вам,
дурацкие только идеи и мысли в моей голове ходят. Габасов, Кашапов, они как бы думают, живут как бы в этом мире, и это мысли как бы их не сталкивают, наверное, в голове. Я не знаю, может, они больно начитанные, как бы они уже перешли этот в голове, как говорится, их блядь, не ходят такие, как сказать, детские мысли. Но я вам скажу так, от своего имени, да, что, допустим, Москву, чтобы на Москву идти, на Москву, нам всем, да, ведь, можно было бы договориться так. Такую речь точно вам никто не скажет. Допустим, Башкортостаннан соберется, допустим, 50 тысяч армия. И Татарстаннан 50 тысяч армия. Представили. Теперь эти люди каким-то образом должны отозваться, да, ведь? Мы должны понять, что за люди, и собраться, дислокация в Украине. И Шлумлян, прикиньте, я бы что объявил бы. Это вот прям конкретно. Только что мысль пришла. До этого я всегда говорил про инвесторов, а тут мысль идет такова. Давайте договоримся так, Туганлар, что кто пойдет против Москвы ради Башкортостана и Татарстана сейчас, то тот, когда мы получим независимость, получит из бюджета государства до хуя денег, блядь. Опять-таки я вам цифры не говорю. До хрена денег больше, чем вам Путин обещает. Явно больше. Могли бы договориться в таком моменте. Понимаете смысл? И это было бы, я думаю, самая справедливая тема. Почему? Обосновываю теперь этот факт, который пытаюсь я вам донести. Как это могло бы случиться? Блядь, вы наебали бы, да? В первую очередь, сіз алдысыз, Путинга бетен сіз наебали. Вон же сказали же, блядь, Эйнштейн сказал же, что в Курской области хуй вам сосать. Денег нет. Вам нахуй деньги. У нас денег нет даже на... он что сказал сегодня, блядь? Сказал, что, блядь, на этот нужно. На ракеты. Ракеты же дорогие. Какие нахуй вам дома, блядь? Не до домов ваших, блядь. И дома пока не будем строить в Курской области. Ракеты дорогие. И вот прикиньте. А мы договоримся с вами так. Мы же за демократию. Окей. Башкортостан, Татарстан хочет независимость, демократия. Договоримся прям до похода до Москвы, да, ведь с вами. Заключаем договор. Контракт уголь был. Не контракт. Нахуя? Вы самопроизвольно должны прийти. Это не контракт. Мы вас не запрягаем. Мы вас не заставляем. Кто пойдет из Башкортостана, Татарстана, башкорт-татарлар, само собой, узкожопых не берем, имейте в виду. Крайняк только казахларна можем мы пригласить, если захотят. Чисто от души. И вот, получается, из Башкортостана кто пошел, допустим, вот с Баймака чувак писал сейчас, да, ведь? Малайка с Баймака. Вот, допустим, утыздан илиге хатлы мужиклар, язылдылар. Допустим, 50 тысяч. Договор идет такой. Вы получаете, если даже что-то случится с вами, получаете, не случится, тоже получается, разницы нету. Из Башкортостана, с бюджета Башкортостана, с нового демократической республики Башкортостан вы получаете там энную сумму, да хуя и больше. Не унесете. Каждому. И это все будет расписано вот таким образом. И потом выложено везде, по всем государствам, которые будут с нами, ну, к этому как бы идти, да, ведь, допустим, Украина там, со всеми. И тут самый момент, помарка. Тоже большими буквами будет написано, что если Башкортостан, Татарстан решит наебать, то эти солдаты, которые пойдут вместе с нами против Москвы, то могут сами произвольно забрать, блядь, из башкортостанского бюджета все, что им положено. И это возможно.
Потому что Башкортостан еще в этот момент будет пустой. Понимаете смысл? И вы смело можете, получается, там хоть, блядь, пойти, блядь, золото себе выкопать нахуй, там забрать нефть нахуй. Это так, я просто утрирую. Допустим, я говорю, если вам не дадут бумажными, так скажем, да, деньгами, потому что там же уже рублей не будет у нас, мы уже должны будем каким-то эквивалентом денег пользоваться временным. И я думаю, это как раз-таки может быть это какие-то слитки золота. Потому что явно этого нашего золота слитками дохуя лежит, блядь, нахуй, в московских, блядь, хоромах. Башкортостан ham Татарстанның алтыннары Москвада ята. Их нужно будет только вывести. Понимаете смысл какой? И всякая Башкортостан Татарстанның банкларында да бар ул. Долларларда бар анда, евроларда бар в запасе. И прикиньте, кто его запретит вам, блядь, забрать? Вы будете при оружии. Даже если мы внутри вас будем, вы можете ёбнуть нас. Если мы останемся живых еще. Понимаете смысл какой? Получается, здесь вы 100%, блядь, будете в приоре, что вы не проебете. Это, прикиньте, сейчас как раз в голову приходит такая мысль еще. Асадовская Сирия. Сейчас кто-нибудь там есть командующий? Они что хотят, то и делают. Вот примерно Шулаев Башкортостан будет. Представили? Татарстан, блядь. Вы не думайте, что народ против вас пойдет. Нихуя. Они как под шконкой нахуй лежать будут нахуй. Никто не выйдет. Там, блядь, 99% манкурты, блядь. Они не пойдут на нас. И на вас подавно. Когда мы вернемся с Москвы победой Башкортостана Татарстанга, вы однозначно получите эти энные суммы, которые мы будем решать в компании, которую мы соберемся. Понимаете смысл какой? Вот поэтому мы должны этот вопрос поднимать таким макаром, что вы, которые пойдете, будете не только обеспечены на всю жизнь, и то, что вы будете самые те герои, которые победят этот ебаный фашизм, блядь, против Москвы, понимаете? Mana shuni biz onlarga tegishmiz. Onda oqshada da so'z turmayshaq, no oqsha ni uchun? Nafsimizni tiyir uchun beriladi. Nafsimiz. Chunki biz bilmaymiz shu 30dan 50 ga qatli erlar ni uchun kelirga может. Putin ularni oqshaga oldadi, получается. Oqshaga o'zini jalab etdi endi narsaga yaqinlashtirdi 200 mingga. И еще какие-то там дотации, там школа бесплатная, это бесплатно, это бесплатно. Блять, это все мелочь, туганлар, это все мелочь. Вот мы, Башкортостан, хам Татарстан, должны вам конкретно не обещать, а дать. Дать вот это то, что есть внутри, потому что в данный момент, давайте вот издалека подойдем к этому еще раз, с другого боку. В данный момент, в тот день только я вам выкладывал, какие миллионы, триллионы, которые уходят с Татарстана, потом мы так и не поняли с Башкортостана, сколько уходят, еще пока никто не вывел эти бухгалтерию расходов с бюджета в казну Москвы. Мы еще не поняли, не 152 миллиарда, это мало. Если Татарстан 1 триллион. 1 триллион это как 1 миллион, да, получается? А здесь 152 миллиарда только. А где, блядь, остальные, блядь, 850, блядь? Получается, что, Казан 1 триллиондан 240 нешадыр миллиард бере, а біздікілер 152 что ли, миллиард бере. Это мало. Понимаете? Получается, грубо говоря, прикиньте, 1 триллион денег, блядь, 1 триллион денег, блядь, грубо говоря, разделить на эти 50 тысяч людей. Это же дохуя. Это дохуя, я думаю. Вам дохуя это будет. Хватит вам. Вы будете жить как хотите. Никто вас нахуй грабить не будет. Ваши деньги отбирать никто не будет. Главное, вы не будете лезть, как говорится, в политику и всю остальную тему. Потому что этой хуйней разбираться будем мы, которые именно будут создавать Курултай, парламент и так далее. Это хуйней мы. А вы, главное, те герои будете, которые, как говорится, победу принесли нам, Башкортостан, Татарстанга. Понимаете, вот каким макаром мы, как говорится,
и должны пойти к вам навстречу, чтобы вы нам помогли. Понимаете? Чтобы bizdan da бушка юка китмасын, понимаете? Чтобы вы не так просто думали, что вы идете просто чисто ради от души там за свободу и так далее. Это мы, может, идем так. Нам потому что нахуй это не нужно, потому что я в этой теме просто так. Меня нахуй ничего не надо. Men sizga 100 marta aytam, 200 million da beralar, menga Allohga shukr yashab yotam, menga 200 da jetar. Lek данный момент. А ishli boshlasang, shu ishlaganingda jeta потом. А если ты в свободном Башкортостане будешь действовать, какие-то дела делать, продвигать какие-то темы, да там ты можешь сам тоже просто так, как говорится, иметь какую-то масштабную свою работу, там, фермерство, туда-сюда, проблем не будет. Понимаете? Смысл Башкортостана, Татарстана создать такой контингент, вот подобие как Норвегия, да, Швейцария, да, Кишляр, чтобы все были богатые. Никто не нуждался, понимаете? И мы это сможем. Мы это сможем. Почему? Потому что тактика Башкортостана и Татарстана должна быть вот такой. Не должно быть там диктатуры никогда в жизни. У нас должно быть только... Соседи музыку слушают. Вот так, Дуанар, как вам эта идея? Там есть что... Скажете там, где-то там, если я перешел какие-то границы. А так, эта мысль пришла вот только свежая. Раньше я такой темы не предлагал вам. И я считаю, самое главное, мы поставили точку против инвесторов. Инвесторларга инальмибыз да. Инвесторы нахуй керак. Понимаете? Смысл будет самый такой. Именно это будет идейная мысль при том. Понимаете, вы даже будете говорить всем людям, когда, иншаллах, придете к этому пути, скажете, я идейный, я за идею. А то, что какие-то бонусы, ну, это чисто, как говорится, это группа людей, как говорится, будет просто от души, как говорится, вам делать это. От имени Башкортостана с Татарстаном. Понимаете? И я считаю, это было и раньше, я думаю. Потому что даже во время в других войн, в прошлом, да, ведь, я думаю, всех, кто воевал вот таким макаром, если правильным макаром, ну, были эти, ну, государства, которые воевали, всяко у них тоже вот такая была дележка. Понимаете? Вот я считаю так. Потому что не все были просто быдло рабами, войска там пошли сюда, такого не было. Вот я считаю, у мусульман было и так. Мусульмане вот так и шли, мне кажется. Они шли за идею, а в оконцовке им давали ради Аллаха ихний баракат. Понимаете смысл? Поэтому без манашу тактика на куланрага тижбез. Вот я считаю, что в Сирии произошло вот такой факт. Они шли за идею, за свободу, и поэтому они освободили все зинданы. Поэтому в первую очередь мы тоже также освободим зинданы. И у них это все на легкой руке, говорит, Аллах Таалям Аллаха открыл всю эту тему. Прокатилось вообще классно. Грубо говоря, там за 2 недели они ёбнули Асада. Так, идем дальше. Москва боится Башкирии. Правильно делаете, потому что мы и развалим ее. Тут Руслан Айсен что-то говорил. Давайте-ка послушаем. Руслан Айсен говорю, Руслан Габбасов. Блять, опять что-то из интернета не тянет. Салам алейкум, хурметли миллетяштер. Хаум Духтар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. 26 декабря 1991 года, 33 года назад, распался официально СССР. Большая огромная империя, которая была во много раз мощнее России сегодняшней, распалась как карточный домик. И никто не вышел ее защищать. Я уверен, что уже очень скоро наступит тот день, когда Россия точно так же распадется на десятки независимых государств, как когда-то СССР. Почему распадется? Потому что нас
народы России, коренные народы России, которые волею вот этой вот московской... Фашисты из русской общины Башкортостана тоже есть? Да, есть, конечно. Куда деваться этим женщинам? Ну, Дагестандагыларга, ну, куда деваться? Понятно. Есть один выход, я знаю. Они вышли, если они умные женщины, которые сейчас вышли из тюрем и пошли таким ходом, они должны быстро перейти туда и быстро перескочить на другую сторону, в Украину. И таким образом уйти просто от всего этого нахуй. И вообще выйти в Европу, нахуй всю эту войну послать. Вот такой макар можно сделать. Хитро выебанный шаг это будет. Если они этот путь сделают, молодцы будут. А если они возьмут оружие и пойдут убивать, ну пизда им нахуй. Это все. Это Томга Башкортостанга дыргам. Томга это дагестанцам. Потому что из той категории будут, что манкурты получается. Вот и все. И то, что и мужья манкурты, и женщины манкурты, это пиздец, блядь. Русской волей были насильно согнаны в одно государство, ничего не объединяет с Москвой, с русскими, с русской культурой и так далее. Мы другие абсолютно. У нас другая культура, другой язык, другой менталитет. Мы внешне даже другие. И у нас есть свой путь развития. И пока находясь в составе этой империи, мы испытываем только беды, большие многочисленные беды. Мы много раз испытывали геноцид, проходил геноцид над нашим народом, репрессии, убийства, войны, которые не мы начинали, но нас гнали на эти войны, и мы умирали на этих войнах. И сегодня идет война, на которую опять гонят башкир. И вот к концу 2024 года количество погибших, официальное количество погибших на войне с Украиной превысило 4000 человек. За этот год количество погибших увеличилось в 2 раза. Потому что год начинался, если я не ошибаюсь, с 2000. А заканчивается с 4000. Это только официальные данные, а неофициальные еще больше. А сколько раненых, коллег, это не сосчитать. Буквально недавно официально власти России признались, что их около 600 000 человек. Также надо сказать, что буквально 2 дня назад были вынесены приговоры по Баймакскому делу, очередные приговоры. И наших 5 ребят судили в Удмуртии, далеко от родины, потому что они боятся судить в Башкирии, в Башкортостане, потому что знают, что народ может выйти, народ будет возмущаться. И вот вдалеке от родины, как когда-то наших башкирских героев казнили и судили там, в разных, в Самаре там, или еще в каких-то городах, подальше от Уфы, подальше от башкирских земель. Сегодня то же самое происходит. И вот наших 5 ребят судили в городе Ижевске, в Удмуртии. Ильнару Асылгужину дали 8,5 лет. Айгизу Шмойзину 8,5 лет. Рафилю Утибаеву 8,5 лет. Фангизу Шарифагалиеву 5,5 лет. Фануру Хажну 6 лет. Это о чем говорит? Это говорит о том, что наши ребята, те, кто не признал вину, и власть, которая все время давила на то, чтобы задержанные по баймакским событиям люди признали свою вину, потому что для них это очень важно, их это взбесило, поэтому они выдали такие сроки. Что я хочу сказать по этому поводу? Я, конечно, не могу здесь, скажем так, советовать, чтобы вот вы не признавали свою вину. Каждый поступает так, как он считает нужным. Но я уверен, глубоко убежден в том, что все эти ребята, которые сегодня находятся в застенках по Баймакскому делу, все они не досидят до конца своего срока и уже скоро освободятся. Признают они вину или не признают. Но я могу сказать точно, что вашей вины здесь никакой нету. Вы герои для башкирского народа, которые когда-то
ну, еще буквально год назад, да, можно сказать, почти год назад, вышли в защиту своего башкира, яркого деятеля, башкирского национального деятеля Фаиля Алсынова. Вы вышли в защиту своего башкирского языка. Вы вышли в защиту своего достоинства. Вы проявили героизм. То, что вас там спровоцировали, сотрудники ОМОНа и различные провокаторы в масках. Так бывает, и, к сожалению, ну, многие наши поддаются на провокации. Но, еще раз говорю, вы не сделали ничего преступного. И вы, еще раз говорю, совершили только героический поступок. О вас, вообще о башкирах узнал весь мир. Узнал, что мы, башкиры, народ с достоинством, что мы, башкиры, не молчим, мы сопротивляемся этой империи. И сегодня это, конечно же, кремлевскую власть бесит, и они вот из-за этого выдают такие сроки. Но уже осталось недолго, и Башкортостан, я уверен, станет независимым, свободным государством, где не будут нас преследовать за то, что ты что-то не так сказал, что-то не так сделал. Мы будем жить в своем собственном независимом, демократическом государстве, где будет верховодить закон и права человека. Поэтому, друзья, башкортар, не унываем. Следующий год, я уверен, будет более лучшим, чем этот год. И возможно, уже следующий год принесет нам ту свободу, о которой мы все так много мечтаем и говорим. Итак, Дуслар, сори, короче, тонов тоғыла. Так, добавлю от себя. Әзгенегіне мында енді бик теге сізні теге мақтап жіберді, дұрысын айтсам. Нәрсе десем ла енді. Как этот, ну, подхалим кебек, что ли, я не знаю. Ну, я так думаю. Поэтому, ну, үзе біләдір енді. Но самое интересное, что 8 ел, блядь, Алсыновка дүрт ярым дегенек, дүртмі дегенек, мында уже 8 еллар кетті, блядь. Что за хуйня, блядь? Дүрт ел, блядь, понятно. Но 8 ел, это уже уму непостижимо. 8 ел. Яш, малайлар, 8 ел, блядь. Понимаете? Поэтому, Дуслар, мен сіздің тағында шақырып қалам. Давайте бірләшік, көбәйшік, бір-бірімізге жеткірейік. Мына шул бүтін әйберлерінен, нәрсекейлерінен, мына Баймақтан шыққан малай особенно меня заинтриговал. Баймақтағыларға таратығыз. Если мына, мен бит сізге, помните, я говорил про Андижан? Мына в Узбекистане тоже есть вот районы, да, так скажем. Один район смелый, другой спят, блядь. Типа такой. Вот я из той района оказался, я не знаю, вот Андижан. Если помните, 2005 год, восстание в Андижане. Вот тут такая же тема. Баймак, значит, он такой, строптивый, так скажем, да ведь? Который что-то сөз көтере алмай туда-сюда. Мана шундай бұларға керек та ол. Мен өзім да шундай сөз көтере алмай тұрған кішімін. Мен с детства меня, это, как говорится, давление делают и дома, и везде. Поэтому, исходя от этого, Баймақтағылар, если вы на самом деле вот такие, значит, я считаю, что мощный один отряд мы должны собрать с Баймака и показать пример другим районам, чтобы они тоже встали и начали собираться, кучковаться и вылазить оттуда. Башқұртстаннан шығып кетерге керек. 30-дан 50-ге хәтлі болған мужиклар шығырға тиіш, ұйықтап жатмаңыз. И шығып уже, давайте начнем уже, как говорится, свои действия, собираться в Украине, таким образом выдвигать свои позиции всему миру, что мы вот приехали люди, которые готовы пойти на Москву. Как я вам всегда говорю, мы не будем состоять ни в украинской тематике, никого мы там не будем защищать. Ну, короче, ну, я перечислять уже не хочу, тоже 1000 раз говорил об этом. Суть, что только мы сами по себе будем. Главное нам плацдарм. Плацдарм этой земли украинской, чтобы мы, получается,
таким макаром там вели себя, чтобы мы подготовились к Башкортостану еще. Понимаете? Подготовились Башкортостанга, собрали народ, обмундирование, само собой, чтобы нам выделили все, вот это оружие, и подготовились морально, рухлы, духлы деген кебек, бүтін яқтан подготовиться и уже Москваны басып алырға. Понимаете, смысл какой? Чтобы мы могли хотя бы там управлять дронами, где нужно, там стрелять могли, что-то с чем-то, я не знаю чем. Вот так вот. Я, допустим, 2 года был наводчиком на БМП-1, блядь. Но я уже не помню на нем, как стрелять, что делать. Это древние, притом, блядь, инструменты этих узкого мира, блядь, понимаете? А сейчас все это новое, импортное, блядь, мы будем тупые, блядь, насчет этого, блядь. Мы, если там правильно кирзачи оденем, и то будет правильно, ну, так скажем, да. Поэтому бізге как-то кулға алырға керек шундай құрал, которым мы можем пользоваться. Я думаю, только калаш, блядь. Калаш кулдан, мундан түшмәскә тиеш калашник, бітті. Кулда калашник, как говорится, кесәдә взрывчатка, бітті. Мына шуның белән генә без движениены эшләргә тиешбез. Потому что, как я всегда повторяюсь, Башкортостаннан Мәскәүгә барырга, блядь, бездә преграда юк, поймите. Первая задача наша заткнуть рты Башкортостана, Татарстана и оставить его для, ну, этот плацдарм для того, чтобы оттуда никакая сука голову не подняла никогда. Вот принцип этот. Потом уже дальше идем по районам дегашин, да. Дальше Казахстан, дальше Казани, что там, Шупашкаран то же самое ждет. И этот Мариэль тоже самое ждет, Ижевск тоже самое ждет. Само собой, вот всех вот, если в Ижевске судили этих пацанов и посадили в Ижевске, значит мы должны доехать до Ижевска, освободить из тюрем. Вот до хрена задач у нас, понимаете, туганлар, до хрена задач. И, исходя от этого, вот информации такие берутся, вот от Руслана Габбасова выходит там, мы слышим, это для нас хорошо, плюс, и тем самым мы будем больше информированы и готовиться уже куда идти и по каким адресочкам заходить по тюрьмам, вытаскивать всех, короче. Мы нашли рагань. Ну, само собой, мы это, само собой, узнаем и Башкортостан Үзенде, там Хотанларына дойдем и так далее. Везде, если мы до них дойдем, мы, как говорится, выпросим их все адреса, где кто сидит. Поэтому, туганлар, первая задача, я считаю, что нам нужно быстрее сосредоточиться, Украинда, пока есть этот плацдарм. Потому что если Украинда тоже закончится туда-сюда, после Трампа неизвестно, что будет, то у нас уже не будет плацдарма. Вы где собрались плацдарм создавать? Нигде. Получается, если нигде, тогда последний вариант остается. Только мы заходим пустыми. Я уже когда-то об этом говорил. Заходим Кулна-Кисага-Солоп через Казахстан. Через Куландык мы заходим, как обычные граждане этой пидорасии. Возвращаемся как будто бы. Но опять-таки, те, которые реально здесь будут уже идти на войну против Москвы. Заходим и внутри уже Башкортостана, Үзенде уже берем, получается, кучкуемся. Как говорится, с вами мы должны будем на созвоне быть. Я, наверное, думаю, я не знаю. Но это самый такой нелепый вариант, конечно, блядь. И уже, получается, там же на месте, блядь, делаем зачистку, блядь, всех оружейных, блядь, этих ментовских, тюрем, туда-сюда. И вот так, только таким. И импровизейшн, блядь. Это самый тяжелый способ. Это очень тяжелый способ, потому что у нас неизвестность будет. Но от Башкортостана будет неизвестность. И, конечно же, мы пока это намылимся, соберемся, там стукачей да хуя будет то, что мы идем, блядь. Нас будут там ждать уже, блядь. Нас... Короче говоря, вот такая хуйня может быть, понимаете? Это ужасный вариант, блядь. Это ужасный вариант. Поэтому внутри что-то делать, это ужасный вариант. Это партизанский вариант, как будто бы, ну... Далеко мы не двинемся. Без даже Башкортостандан не вылезем в таком флаконе, блядь. Без шундау закукошат нахуй. Шундыхаль. Ну, Ярар, идем. Ну, вот эту суку мы слушали, да? Ну, как это, блядь, овцу, блядь, слушали.
Ну, давайте Невзорову, да, прочитаем то, что говорит. Обратите внимание, насколько радикально и безвозвратно изувечено сознание русских теток, особенно тех, кому дозволено запустить пятачок гослоханку глубже, чем прочим. Это уже не просто лакейство, не просто подлиз садизму Путина, это личная убежденность в своем абсолютном праве на массовое убийство, геноцид и разрушение. Погромство и смерть – единственный для России способ взаимодействия с миром. Несмотря на военный позор РФ в Украине, тетка на видео, это вот это, блядь, Симонян, сука, про нее Невзоров пишет. Несмотря на военный позор РФ в Украине, тетка на видео мечтает о новых вторжениях, в том числе и в Казахстан. В ее мозгу зуд давить, насиловать, истреблять жизнь давно затмил не только рациональное соображение, но и самый примитивный здравый смысл. Ну, мне кажется, блядь, этот Симонян, это из той категории дашнаков, наверное, блядь. Ихние предки дашнаки, наверное, были. Потому что дашнаки же, блядь, мочили нашу Ферганскую долину в Узбекистане. И вот эти, блядь, дашнаковская, нахуй, отродье, блядь, нахрен. Вот этот, наверное, явно, блядь. Эти симоняны, блядь, из той категории мрази, блядь. Я так думаю, даже ее слушать не хочу уже, блядь. Вот так вот. Ну, как обычно, блядь, Кадыров наградил медалью за заслуги перед Чеченской Республикой своего племянника, секретаря Совбеза, который вчера отчитался у себя в соцсетях об уничтожении всех беспилотников в небе над Чечней. Медаль за сбитие самолета азербайджанской авиалинии еще добавок. Ну да. Ну, заебись, хули. До такой степени заманкуртится, я просто поражаюсь, туганлар. Этот чечен, вот чеченлар, вот нация чечен напяливает, блядь, на себя, блядь, эти ебаные, нахуй, узкожопые, блядь, нахуй, ордена, блядь. Вот это не низость ли, блядь, а? Ладно, там деньги берут, это, блядь, шо, тимерна элю. Блядь, я не знаю, какой-то, блядь, что оно дает тебе? До такой степени соткан, лакнан, уже, наверное, плинтус, блядь, да? Плинтус, блядь. Да повесь ты туда тогда кусок кирпича, нахуй. С Красной площади, блядь. Кусок красного кирпича повесь, нарежь себе, нахуй, нарежьте кирпич и вешайте туда, нахуй, вместо этого, блядь, куска, нахуй, меди, блядь. Металла этого ебаного, блядь. Вот этого я не могу понять, блядь. Я хуею за это, что с медалью, окей, вы получили эту медаль сраную. Башкортостан, Татарстанга тоже относится, манхуртам, которые сейчас воюют. Вы повесили эту медаль сраную. И что оно вам дает? Мына біздің Қортатайларныкі Узбекистанда да, Башкортостанда да ятты шифонер ішінде. Целая куча, нанамники да даже. Нахуя, оно так и лежит сейчас. Оно мне нахуй надо. Я помню, алкашня их продавала еще, помню, блядь, по всей России продают эти медали. Но оно зачем надо? Да хуя, блядь, и слева, и справа, блядь, этих медалей, да хуя. Они этим кичились, наши бабушки и дедушки, блядь. Вот я вам гарантию даю, блядь, они радовались этим. Ну, понятно. Но они получили за 41-45 дедушкам, бабушкам, им можно кичиться, им можно хвастаться этим. Хуй с ним, блядь. Но сейчас-то чем, блядь, хвастаться, блядь? Убивая украинцев, что ли? А? Вот этого не могу понять, блядь. Вот, башкортларга, татарларга, вот, сіз, ул медальны іліп қойып, бля, Шаймуратов генерал, туда-сюда, сіз сіз кімге нәрсе доказать етесіз? Мына біз кіргеш, ул медальны бет күтігізге тығабыз, блядь. Нахрена сізге ул медаль, блядь? Медаль үшін үлу вообще бессмысленно, я думаю. За кусок железа отдавать свою жизнь, блядь. Даже посмертно же им дарят эти медали, получается. Человек сдох, вернули, и жене дает эту медаль. Я один день еще видел видос, помните, ну, слушали вместе с вами где-то. И вот медаль дают, человека нету, посмертно. И она такая радостная, блядь. Медаль дают, там реветь, блядь, пизду сказать, да суйте нахуй вашу медаль, блядь, у меня мужа нету. Она счастлива, блядь, берет медаль. Пришли, понимаешь ли, поскорбить, блядь.
Medal olib kelganlar birovlar. Zo'r ish olib kelganlar. Iri yo'q. Onda bolalari irsiz, блядь. Ularga medal keltirganlar. Ну, где здесь маразм, блядь? Маразм конкретно. И после этого я считаю, что, блядь, туганлар, мы ужасно, блядь, в ужасном положении, блядь. Ужасном. Это, по идее, и бізге да позор был. Кстати, насчет позора. Моя же тема самолет сегодня, блядь, я забыл, блядь. Я же это хотел сказать. Вы видите, вот у меня с бухты-барахты все забываю. Насчет позора самолета. Туганлар, я вам одну вещь скажу, блядь. В ТикТоке я тут дохуя комментариев увидел. Просто я пока еще все не прочитал. Я охренел просто от ТикТока. И тут расположилась мысль у меня. Манахарагас. Упал самолет. В Актау, да? Актау. Казахстанда. Белая гора. И получается в этой Белой горе Актауда самолет туше. И теперь вопрос. Вопрос Кавказу. Вопрос Башкортостанга. Ну, мусульманам, так скажем. А вот прикиньте. Стреляли. Вот здесь косвенный эффект, как дается. Вот стреляли, получается, по беспилотникам. Попадает самолет тоже нечаянно. Хуй с ним. Но самое интересное, блядь, самое интересное, то, что СС где-то вообще не при делах, блядь, башкортлар, татарлар, которые воюют против Украины, теперь вы тоже в деле. То, что самолет упал. Вы теперь тоже причастны этому. И вы не думайте, когда я сказал, что во всем виноват Путин. Да, Путин виноват, понятно. Это мы, как говорится, понятно, мы знаем, война, Путин. Но вот именно Путин прямолинейно виноват, а вот вы косвенно виноватые. А может и прямолинейно тоже. Потому что сіз кулысыз шу сугышна. Понимаете? Если вы не воевали бы сейчас, этот самолет никто бы не сбивал бы. И все куда-то туда-сюда летали бы, блядь. Понимаете? Шунарга, башкортлар, татарлар, Кавказ, я вам говорю, что вот эта беда, которая сейчас у азеров, ну, которых, по идее, я не люблю их нахуй, но в этот момент люблю, не прокатывает, оказывается. В этот момент прокатывает, оказывается, еще одна мысль моя была, что ненависть в Москве должна возрасти у азеров. Надеюсь, это произойдет. Понимаете, да? Вот если они в конце до концов, после этого уж, если не очухаются, воевать против Москвы, я уже не знаю, блядь. Не тош юрек баларга кирек у азеров, которые, как говорится, моя хату с края дып, я шиллер. Понимаете? Поэтому в этой хуйне сейчас виновны весь этот ебучий манкуртский нахуй население, которое располагается по всей этой пидорасии. Потому что вы кулысы с Путина. А Путин от вашего добра, как говорится, что вы он кулладагас, он, как говорится, хлопает ладошки и делает свои грязные дела. Стреляй туда, стреляй сюда. Вот и все. В тот раз, когда ёбнули нидерландский самолет, буком ёбнули и сказали, тоже мы не мы, нахуй. В оконцовке выяснилось, тоже бук откуда-то вылетел. Бук. Исемі да битар, блядь, бомба на исемі бук, блядь. Конкретно бук, блядь. Буктан шыққан бук енді, блядь. Шул бук ебанул нидерландский самолет. Просто, блядь. Нечаянно. А почему? А потому что опять этот сраный Путин почему-то что-то там воевал, блядь. Вот мен шунарға аңнамын, Башқұртстан һәм Татарстандағы ішіндегі кішілеріні, мына, вспоминаю Руслана Габбасова, нешіктір жылай матур еттіріп сөйлеп қойды енді сізге тек подхалим етіп. Мен аңнамын,
ничек шул сізні манқұрттығызға подхалим ясарға. Мына біздің мына тапит етем деген жігітлер шықсалар, базары нет. Мен сізні, как говорится, құлығызға беш берем. Но сіз бит жоқсыз. Менің қырда жоқсыз. Біз әлі сізні көрмедік. Сіз, во-первых, мені көргеніңіз жоқ әлі. Мен сізні әлі ишітмедім, көрмедім. Поэтому за тех манкуртов, я считаю, блядь, нахуй, тут, блядь, умирать нам не стоит. Вот манкурты, которые сейчас, вот вдруг если попадают, вот как в ТикТоке у меня порой иногда попадают у меня по каналам, манкурты начинают написывать мне всякие комментарии, блин. Манкуртларға айтасым келе. Башқұртстан һәм Татарстандағыларға именно. Что сіз поймите одну вещь. Что вот это все дерьмо, которое сейчас вы творите вместе с Путиным, оно закончится. Но вы останетесь еще, может быть, живы. И вам придется находить общий язык с нами. Сіз уйламаңыз, что кто-то придет и захочет отобрать Башкортостан и Татарстан. Нет. Мы не дадим им отобрать Башкортостан и Татарстан. Не дадим. Я один день уже высказывался где-то об этом, как раз-таки кто-то может отжать Башкортостан, Татарстан, и почему-то я эту тему дальше развивал или нет, не помню. Но вот давайте доразвиваем эту тему, что кто им отдаст? Понимаете смысл? Из той категории, которой как раз я говорю, Утаздан и Лигахатли, которые пойдут против Москвы воевать, и кто-то придет на готовое и захочет подобие Бадранова там, после Хабирова там, еще какая-то шваль, блядь, Рауфа Рахимова, еще какие-то богачи образумятся, или там еще проснется в Австрии Урал Рахимов, или там Мурзагулов захочет, блядь, Башкортостана отжать, или Фарида Курбангалеева. В тот день как раз слушали, да, эти придурочные эти, что-то там, ихние голоса. Туганлар, мы им не отдадим этот Башкортостан, поймите. Башкортостан, Татарстан, пока мы живы, будет вот как мы хотим. Почему? Потому что мы на этой теме сейчас, как говорится, идем. Значит, мы должны донести это людям, что мы идем. А не так, что, блядь, нахуй, мы шли, и хуясь кто-то слева-справа приперся и отобрал. Ёк. Біз вот именно хазар бірләшірге тиішбіз шунun үшін, чтобы кто-то у нас не отжал. Кстати, я же где-то высказывался, блядь. Наверное, в телеге у себя высказывался. Как раз-таки, чтобы не отжали кто-то, американцы, европейцы или кто-то, понимаете? Вот в чем прикол наш. Мы не должны отдавать эту тему. Это не та тема, что тема власти там, охша, туда. Ёк. Вы насчет этого не думайте. Именно тема власти земли башкортостанской и татарстанской. И самое главное, идея. Мы нашу идею у нас, чтобы на готовое не пришли кто-то. Какие-то суки, которые где-то там сейчас живут, припеваючи на напиженные деньги из Башкортостана. И потом они приедут и захотят отжать, блядь. Путина же нету, Хабирова нету. Давай мы будем владеть. Нет. Оларға мен сразу вот таким людям хочу предупредить. Сізге кутағым, блядь. Даже мойға бутабмыйшы сігәбіз сізні нахуй, кутаққа. Мой тыдырмыш сігәбіз. Сухую, блядь. Блядь. Будем ебать, блядь. Ублюдков. Имейте в виду, сізге ондай юқ, вот қойда яшайсыз в данный момент, сіз шунда яшайсыз. Сізге онда қойсаңыз да просто как обычный горожанин можете вернуться, там жить и все. Нихуя на вас, блядь, в политику и так далее, блядь, Башкортостан, блядь, Башқарага, никто вас не будет вас, звать и приглашать. Миллион ақшам болсаң да нахуй керекмесің. Да, можешь приехать, допиздишься, просто отожмем в твои бабки и все, блядь. Вот и все. А тебя посадим нахуй. Принципиально. Чтобы не выебывались вот такие пидоры, которые припрутся и захотят что-то власть, блядь, просто так хапнуть.
А почему? Потому что наша цель задачи именно вот доказать Башкортостану, Татарстанга, что не вот этот кусок, который постоянно мы пиздим, кусок Башкортостана, потом Пермь что-то будет. Вот в тот день, помните, карту показывал, Коми там что-то будет. Ёх. Именно из-за этого принципа. Да, вы можете сказать, ты дурак, блядь, у тебя только этот принцип, ни у кого же его нету. Да. А будет? Будет. Любой, вы думаете, что? Как говорится, любой принцип, кто-то вытаскивает его, а его кто-то подхватывает, и оно дальше развивается. Поэтому битиними сизге айтам, бизге жыйларга кирәк, бана шулай бергә, бөтенебезгә әңгәмә сөйләшергә кирәк, какой-то сыр-бор в этой тематике жыйында, и потом выдвигать какие-то тезисы, а по-другому никак. А вот так, что один сказал так, и другой не согласен. Само собой, почему ты не согласен? Мы понять должны, почему ты не согласен. Поэтому лучше хапнуть все земли, чем потом сидеть в маленьком пространстве. И как раз, как эти узкожопые говорят, везде вас будут окружать узкожопые. Ёк. Вот именно цель избежать этого и забрать все земли, которые, блядь, нахуй, будут прилегать к нам. И самое главное, проход в море, океан. Бізге именно океан кирәк. И это будет наша задача. Из невыполнимых выполнимое. Вот это и есть цель. Мәскәүне сигеп кайту гына түгел бит монда. Әле эшкәртергә кирәк зур җирләрне кулга алырга кирәк. Понимаете? Кулга алу инде без аны алабыз 6 секунд. Проблем yok. А вот она дальше развивать и так далее. Вот этой тематикой нужно будет заниматься. А для этого, почему я говорю, туганнар кушалыгыз безнең юлга, эти все земли из одной Уфы управляться будут тяжело. Там тоже нужны будут наши поставленные, как говорится, люди, которые этими землями будут управлять. Не все просто, блядь. Каждый метр гавит. Сен куялмысың чужой кешене. Үзеңне кешенең куярга тиешсең. Үзебезнең кеше ул кайдан килеп чыга ул? Шул мына шул Мәскәүгә барып көрәшеп кайткан кешеләр мына шул җирләргә хуҗа булырга может. Көрәшергә барган кеше хуҗалыкка торырга может. Это гарантия. Который вот как раз-таки это из той категории будет. Вот посмотрите в дальнейшем, вот в Сирии будет такая же тема. Вот который сейчас с ними, кто первый всю эту тему ввел там и дошли до Дамаска, у них это так и будет распределение. Он один всю Сирию охватить не сможет. Понимаете? Как раз-таки еще где-то что-то мы слушали, да? Как вроде Эрдоган сказал, что если кто-то что-то пиздеть будет там против ИГИЛа или что-то такое, короче, вся Сирия будет нахуй только Джавлани вот этого. Джавлани вот этого. Вся Сирия. Не будет там всяких ИГИЛ, хуил, блядь, нахуй всех, он примерно сказал. Ну, посмотрим. У нас то же самое. Башкортостан, Пермь, Коми, то же самое будет. Нам внутри узкожопые нахуй власти не должны быть. А повылазят они, когда мы... Вот посмотрите еще. Вот эту тему мы не обговаривали. Вот как раз вспомнил эту тему. Возьмем мы, допустим, Башкортостан. А Пермь же пока останется, да? И туда набегут вот эти узкожопые богачи, которые захотят забрать от Путина кусок земли. Коми захотят отобрать. Хуй, блядь, им. Хуй. Полностью мы возьмем все это. В этот момент конкретно будет призыв в Казахстан, чтобы Казахстан бізге өзінің войскасы белән тұрып берерге тиеш была. Потому что у нас пока войска не будет. И поэтому срочно для зачистки нужно будет пригласить Казахстан. Вот это однозначно. Вот этот момент мы не должны забывать. Пермь, Коми, чтобы они полностью оккупировали Казахстан и поставили, как говорится, от нашего лица часовых, грубо говоря, караул и так далее. Ну, короче говоря, полностью вот эту власть, получается, пока мы в Уфе не разберемся со своей, блядь, канителью с Москвой, эту всю тему Пермь и Коми нужно будет держать на
коротком поводке, блядь, чтобы, блядь, слева, справа всякие хуеплеты не пришли, блядь, и не начали обворовывать и так далее, там, как крысятничество в Украине, блядь. Золотые унитазы воруют, блядь, стиральные машины. Вот этого дерьма не должно быть. Поэтому мы однозначно должны будем эту тематику сделать. А безге туганлар только казаклар. Ну, крайняк там, если Узбекистан захочет отправить кого-нибудь, оттуда тоже можем. Как миротворческие войска, примерно, типа так можно назвать это. Чтобы полностью завести Узбекистан туганларны не үшін, потому что Перемде, Комеда урыслар яши. Оларны кикирдегеннен тутып торырга только үзебезнең кеше кирәк, ышанычлы. А мин 100% ышанам казакларга. Чөнки олар урыс түгел. Вот и все. Мында даже намыливать там не нужно. Просто казаклар урыс түгел. Все. Ответ ясен, я думаю. Поэтому, исходя от этого, туганлар, мы должны понимать, что эти земли однозначно мы должны забрать. Почему? Приоритет, раньше я вам говорил, почему. Для Азии, для нас всех это будут морские пути. Понимаете, мы должны изучать. Вот, допустим, я мечтаю выйти на море. Никогда не был на Атлантическом море. Или как это, Антарктида, или как это, я не знаю. Ну, на Северном море я в жизни, ёпта, не был. Белые медведи, тюлени, хуени, блядь. Эти пингвинчики, блядь. Прикольно же, да? Если доживем, увидим. Прикольно, наверное. Ну, был, конечно, я в Норвегии, блядь. Ну, огромный кораблей был туда-сюда, но... Сам ты не плавал, блядь, где-то там в ебенях на холоде, блядь. Ну вот, интересно же посмотреть вот такую тематику. Вот поэтому, туганлар, могли бы мы создать флот. И этот как раз-таки флот был бы наш общий. Как всегда я говорил там, башкир, татар, казак, бүтініміздің корабльларымыз шунда тұра. И с каждого региона, грубо говоря, будет свои, как говорится, войска там, свое вот это все, морской флот и так далее, вся хуйня. И как паркуются на воде тоже эти... яхты, да, вот в Норвегии красиво, вот здесь в Ницце красиво тоже пришвартовываются вот эти. И также у нас будет так, допустим, вот такая полоса, допустим, грубо говоря, 100 метров в ширину, да, это будет, допустим, Казахстан, справа там Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, левее там Башкортостан, Татарстан, там Ижевский, Коми, чувашларна была, может, тогда похуй чье, блядь. Поэтому я и говорю, что Кавказ, который думает, что они возьмут только вот эту маленькую территорию свою, блядь, просто дотационщики, блядь, дагестанцы, то им то же самое примерно, конечно, можно было предложить, но им туда вверх пройти будет тяжело. Почему? Там будет Ингрия. Ингрия, где земли вот эти Карелии, там уже они не проскочат, поэтому только у них будет вот сыр-разбор с Черным морем, Каспий, вот у них там будет сыр-разбор, пусть они южные люди, южные края смотрят, а мы все-таки северные люди будем наблюдать, как говорится, за северным сиянием, так скажем, да ведь? Примерно шулайрак, дуслар. Так, тут кто-то что пишет, половой ед. Ну, ты сам задние ноги в сапоги. Че, толпой. Твои предки в ферганской деревне Ишака любили. Валерий Безякин. Инан тишиге нахуй. Сыглеп кот ташак. Иди спать. Хуль ты тут ты потерял. Так. Бойтесь синагогу. Хабат Любавич. Они строят кипиш у вас. Найди инфу ХБ Любавич. Ну, не знаем, кто что строит. Сейчас главное не до евреев, нахуй. Их рано или поздно кто-нибудь загасит, нахуй. Сейчас надо нам разбираться в своем дерьме, блядь. Так, хереющая цифровая диктатура. Хереющая. Нихуя, блядь. Давайте послушаем Сырес Балаяня, что он говорит, блядь. Интересно, блядь. Тут пидор. Путин. Доброго здоровья, друзья. Я Балян Сырич, инвизор народа Эльза, ветеран русско-украинской войны и участник Лиги свободных наций. Наша лига – это будущее свободное и независимое государство на территории бывшей России. История цензуры в Московском царстве начинается
при Иване Грозном. Стоглавый собор принял сборник решений Стоглав, который давал духовным властям право конфисковывать неправильные рукописи. Стоглав – это первый цензурный документ Московского царства, 1551 год. Кстати, именно введение цензуры, могли и голову отрубить, принудило многих бежать за границу, и среди них печатник Иван Федоров, который бежал после того, как сожгли его типографию. Цитата. «Зависть и ненависть нас от земли и отечества и от рода нашего изгнали, и в иные страны, неведомые доселе», написал Федоров 5 лет спустя. Думаю, что вы уже догадались. Мы говорим сегодня о решении государя закрыть видеохостинг YouTube в Московском царстве. Подписывайтесь на наш канал, и мы начинаем. Друзья, Лига свободных наций регулярно делает современный медийный продукт. Практически это голоса наших народов. Мы пытаемся продвигать свою повестку. Мы хотим быть услышанными во всем мире. Но только своими усилиями. Без вас это сделать невозможно. Да, наш канал растет. Но, к сожалению, большинство наших зрителей не подписываются на него. Просим вас ставить лайки нашим видео и подписываться. Посторонние люди, спецслужбы не видят чьи-то лайки и подписки. И вы можете совершенно безопасно для себя поддержать нашу Лигу свободных наций. Мы просим вас, поддержите нас. Давайте. Спасибо вам. Цензура как система в России появилась при Екатерине II. Театральные и концертные афиши до реформы Александра II включали непременную фразу «дозволение начальства». Особенно неистовым в деле цензуры был папа Александра Николай I, или, как его называли, Николай Палкин. И это не только из-за римской цифры 1. У Льва Толстого есть одноименный рассказ, в свое время запрещенный цензурой и конфискованный. Цитата из рассказа. А уж палками недели не проходило, чтобы не забивали насмерть человека или двух из полка. Палки, палки. У нас и солдаты Николая Палкиным позвали. Николай Павлович, они говорят, Николай Палкин. Так и пошло ему прозвище. Николай Павлович, напуганный декабристами, люто боялся народного восстания. И поэтому запрещал все подряд, включая сатирические журналы. В декабре 1905-го правительство России отменило цензуру, но вернуло ее с началом Первой мировой. Кстати, в этот период в России выходило 14 тысяч периодики самой разной ориентации. Свобода литературы и театра была практически неограниченной. Первое, что предприняли большевики после того, как стали властью, это отменили свободу слова и печати. Джон Рид писал: в 5 часов утра 9 ноября в типографию городского самоуправления явились красногвардейцы. Все буржуазные газеты были сброшены с печатных машин. 10 дней, которые потрясли мир. В ноябре 17-го вопрос о свободе печати обсуждали на сессии ЦИК. Не только эсеры и меньшевики, но и некоторые большевики отказывались понимать, что происходит. Много лет свобода печати была одним из главных лозунгов революционеров. Первый пункт резолюции гласил: закрытие буржуазных газет являлось необходимой мерой для установления нового режима в области печати, при котором капиталисты не могли бы становиться самодержавными фабрикантами общественного мнения. Конец цитаты. Самодержавными фабрикантами общественного мнения на долгие 75 лет стали сами большевики-коммунисты. К июлю 18-го были закрыты 470 газет. У истоков цензуры стоял Владимир Ульянов. Цитата. «Мы и раньше заявляли, что закроем буржуазные газеты, если возьмем власть в свои руки». Конец цитаты. Вслед за прессой дошла очередь до культуры. В июне 22-го был создан знаменитый главлит, просуществовавший под разными названиями до октября 91-го года. А были еще главы пертком, главы искусства. И если первый так называемый перечень сведений, не подлежащих распространению 25-го года, имел 16 страниц и содержал 96 пунктов, то перед распадом Союза в нем было 213 параграфов, в каждом от 5 до 12 пунктов. Причем эти документы носили гриф «совершенно секретно». То есть оспорить действия цензоров было невозможно. Партийная цензура была не ограничена никакими нормами и правилами и не была обязана объяснять свои решения. Список запрещенных или искалеченных произведений бесконечен. Выражение «писать в стол», «положить на полку» советский человек понимал без объяснения. Судьбу произведений определяла идеологическая перестраховка и личные вкусы партийных чиновников, зачастую не очень образованных людей. Понятия авторского права не существовало. Есть что рассказать о том, как цензура уродовала произведения и жизни людей, но это тема отдельного разговора. Да. Конституция Российской Федерации, статья 29, часть 5, цензура запрещена. И смешно, и грустно. Напомним, как это звучит. Статья 29, часть 1.
Каждому гарантируется свобода мысли и слова. Часть 3. Никто не может быть принужден к выражению своих мнений и убеждений или отказу от них. Часть 4. Каждый имеет право свободно искать, получать, передавать, производить и распространять информацию любым законным способом. Часть 5. Гарантируется свобода массовой информации. Цензура запрещает. Статья 30. Часть 1. Свобода деятельности общественных объединений гарантируется. Статья 3. Граждане Российской Федерации имеют право собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги и демонстрации, шествия и пикетирования. Сегодня эти статьи звучат как издевательство. С 2014 года в российских учебниках начали вычищать, вымарывать упоминания об Украине и Киевской Руси. В ноябре 16-го вице-спикер Госдумы, пропагандист Петр Толстой предложил жестко пресекать высмеивание патриотических ценностей. Раздражение бывшего журналиста вызывали новые слова: крымнашисты, ватники, колорады, православнутые и так далее. В июле 17-го Госдума запретила анонимайзеры, Tor и VPN-сервисы. А уже после полномасштабного вторжения в Украину Роскомнадзор заблокировал более 1500 зарубежных и российских интернет-ресурсов. Как СМИ, так и социальные сети: Twitter, Instagram, Facebook. В марте 22-го от Википедии потребовали удалить неугодные статьи о российском вторжении. В декабре 24-го в России начали тестировать способы изоляции российского сегмента интернета. 6 декабря Роскомнадзор на несколько часов отключил Ингушетию, Чечню и Дагестан от сети. Путин выстраивает железный занавес вокруг цифровой авторкии, создает замкнутую информационную систему без окон и дверей. Цензура, которая запрещена, вышла на новый уровень, как при Иване Грозном. Что это значит? Это означает, что Путин проиграл информационную войну против свободного мира, против нас. Эта стена нужна ему для того, чтобы лгать, не опасаясь, что его уличат во лжи. Сегодня YouTube в России заблокирован. Трафик упал до 20%, а это значит, что он практически не работает. Скорее всего, уже в январе его не будет совсем. Поэтому, уважаемые подписчики, нужно подумать о способах обхода этого запрета. Лицемер Путин на прямой линии по традиции перевел стрелки на других, на Google. Дескать, он хозяин, а мы тут вообще ни при чем. Святое место, как у нас говорят, пусто не бывает. Конкуренция растет, и ВК, и Telegram, и Рутюб. Все развивается. И поэтому, если Google и YouTube, значит, понимая это, как-то будут изменять свой контур работы, да, то и никаких проблем у них не будет. На самом деле Google уже более 2 лет не получает никаких денег из России, но, не желая упускать потенциальный рынок, продолжает обслуживать сервис. В каком-то смысле корпорация станет даже лучше, если ее заблокируют. Несмотря на это, представители Google заявили, что технических проблем у них нет, и они готовы и дальше поставлять трафик. Но Москве жизненно необходимо ограничить доступ своих граждан к информации. Причем в случае с YouTube речь идет не только о каких-то идеях деколонизаторов и прочих врагов Москвы, не о политическом контенте. Доля его ничтожна. Основная масса информации в YouTube развлекательного и познавательного и образовательного характера. Это окно, которое позволяет смотреть на этот мир, не вставая с дивана. Но эти взгляды в окно являются угрозой для Кремля, потому что при этом люди имеют возможность сравнивать внешний мир с российской действительностью. А она становится все хуже и хуже. А значит, люди могут сделать выводы, а затем и выбор, не в пользу вставания с колен. Эксперты, в частности Михаил Климарев, глава общества защиты интернета, утверждает, что от блокировки не выиграет никто, и Россия тоже. Никто, кроме Гугла. Уже в октябре половина российских пользователей заходили в сеть через VPN. Михаил советует держать не один, а несколько VPN на разных устройствах. Никакой утечки при пользовании даже бесплатной виртуальной частной сетью быть не может, утверждает специалист. YouTube имеет значительную аудиторию в России. Замедление ресурса уже вызывает глухое недовольство, раздражение, и блокировка будет откровенно непопулярной мерой, пренебрежением нормальными интересами миллионов граждан. Пока мы готовили выпуск, пришло сообщение, что власти Ирана смягчили политику ограничений в интернете, сняв блокировку с мессенджера WhatsApp и магазина приложений Google Play, которые были запрещены в 2022 году. Решение о снятии ограничений было принято большинством голосов на Высшем совете по информационной безопасности. Заседание возглавлял сам президент Ирана Масуд Пезешкиан. В Иране одни из самых строгих в мире ограничений доступа в интернет.
Однако технически подкованные иранцы обходят блокировки таких соцсетей, как Facebook, Twitter и YouTube, которые были заблокированы еще в 2009 году с помощью тех самых виртуальных частных сетей, про которые мы вам уже говорили. А в это время в Москве WhatsApp считают еще одной угрозой для существования РФ. По данным Медиаскоп, WhatsApp остается самым популярным в России мессенджером. Им пользуется 79% населения, 96 миллионов россиян. Ежедневно в приложение заходит 81 миллион россиян. На втором месте Telegram, на третьем Viber. Тем не менее, заместитель председателя комитета Госдумы Андрей Сенцов заявил о высокой вероятности блокировки мессенджера WhatsApp, который принадлежит организации Мета, чья деятельность в России признана экстремистской. И, соответственно, запрещена. Мессенджерам Telegram и Viber приготовиться. Вы думаете, что это предел? Нет. Зампред комитета и еще одной комиссии Андрей Луговой предложил сократить количество иностранного участия на российских музыкальных платформах. Или полностью, или до 20%. Цитата. «Я считаю, что музыка – это пропаганда. Это то, что влияет на молодежь. Не должно быть иностранного участия либо вообще, либо не более 20%, сказал Луговой на пленарном заседании Госдумы. С ним соревнуется группа сенаторов и депутатов. Она подготовила законопроект, который обязывает издателей игр идентифицировать игроков с помощью номера телефона, единой системы идентификации или единой биометрической системы. А то, ишь ты, разыграли». Кроме этого, депутаты и сенаторы разработали законопроект о запрете показа фильмов в онлайн-кинотеатрах без прокатного удостоверения. Так о чем это все? Это про кризис российской государственной системы управления. Шило в мешке не утаишь. И просчеты кремлевских руководителей уже невозможно скрывать. Но вместо решения проблем, вызванных безумными действиями власти, россиянам предлагают закрыть глаза и слушать российские новости. Но это уже было во времена Ивана Грозного, во времена Леонида Брежнева. В очередной раз московская власть желает спрятаться за железный занавес и создать для себя максимально комфортные условия для жизни в придуманном мире. Маленький, но очень показательный пример. В Telegram есть страничка Артема Сдунова, гауляйтера Мордовии. Так вот, для того, чтобы он не огорчался из-за негативной реакции населения на его деятельность, со странички удалили возможность поставить дизлайк. Оставили только «одобрям» и сердечки. Кто похвалит меня лучше всех. Помните мультик? То есть власть предпочитает не знать, что думают люди о них. Все слышали, что страус зарывает голову в песок. Но это неправда. Он так не делает. А российская власть пытается. Мы знаем, чем это заканчивается, и уже видим признаки приближающегося коллапса государственной системы управления. Во время своей последней прямой линии Путин, скорее всего, перебрал с антидепрессантами и ударился в другую крайность. Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все измеряется экономикой. Пули у виска, движуха, ему скучно без войны, ракетные дуэли над Киевом. Страной правит психически больной, и никакой железный занавес ей уже не поможет. Сегодня многие считают, что Путин хочет восстановить Советский Союз. Но это заблуждение. Он хочет вернуться в 1920 год, чтобы исправить ошибку, по его мнению, Владимира Ленина. Никаких союзных или национальных республик, никаких других народов, кроме русского. В его планах создание Российской империи, границы которой в его больной голове нигде не заканчиваются. И это еще одно подтверждение, что он идиот. Ах да, YouTube. Записать WhatsApp, Telegram и YouTube – это все равно, что пытаться остановить развитие человечества. Прекратить развитие цивилизации. Это возможно, но только в отдельно взятой стране. Да и то временно. И время это уже проходит. Не забываем пророчество Инезора Пургада про 2026 год и делаем все, чтобы оно сбылось. Вастомазно Кялка. До встречи, друзья. Мана 15 минут профилактики мозгов, так скажем. Меня вот его говор, его выдвижение мне нравится. Вот даже, я не знаю, нет, наверное, такого вот коротко и ясно доносящего даже ни одного татарина нету даже. Башкорт один только, он Габбасов и все.
Ну, кстати, башкортларда юг вообще, кто вообще на этой полушарии так пиздит против Москвы. Вот я не видел. Один Габбасов и все. Где там в Америке пару человек и все. Наших вообще, по идее, и нету на всякий раз. Башкортлар вообще эс. Поэтому, туғанлар, если вам не интересно вести вот такие обзоры, так скажем, против Москвы и, как говорится, открывая глаза башкортларга, хамтатарларга, то хотя бы поддерживайте, кто есть хотя бы тогда уж, да, на то пошло. Потому что если сейчас, как он говорит, на самом деле YouTube накрылся медным тазом, то мы как-то внутрь должны все равно что-то заносить. Если уж кто-то где-то что-то услышал, вы должны это доносить аккуратно до своего, как говорится, соседа, туда-сюда, көршіңізге айтыңыз, туғанларыңызға айтыңыз, оңнатыңыз оларға, кішіше оңнатыңыз. Может, я, блядь, доношу дерзко, злостно, блядь, а вы доносите по-свойски, красиво, мүләйім генә сөйләгез, как хотите. Главная задача, знаете, вот я с детства, да, мы слышали, что такое железная занавес, и я не вкуривал, что это такое. Вот теперь, находясь, наоборот, здесь, а вы там, теперь я понимаю, что такое железная занавес. Это пиздец, блядь. Это реально то, что мы вот до этого, да, мы озвучивали, Корея, блядь, северная. Это пиздец, блядь. Вот вы примерно сейчас в этот обличие такое, да, вы, как говорится, вы попадаете. Шунарга, я просто, ну, даже порой даже офигеваю от всего, что, блин, происходит, и то, что мы вот это все видим перед нашими глазами. Ну, это просто, ну, уж китарлик халенда туганлар. Это деградация, наверное, того, что нас так и так, как говорится, всю жизнь не развивали, а еще вдобавок хотят нас уничтожить в таком вакууме, блядь, что мы, блядь, ну вот, теге хужаны аузына қарап тұрарға тиішбіз. Понимаете? Вот такая херня, блин. Муллаларыбыз мулла түгел, блядь, жүнні, блядь. Яшәүләребез яшәү түгел. Вот бөтенләй бер бит не так. Не так. Почему это все вас устраивает? Меня вот этот угнетающий вопрос не успокаивает. Почему вас все устраивает, а меня это все, я не знаю, блядь, это меня не устраивает. Это просто ужас. Так, идем дальше. Вот здесь вот на этот что-то отвечали. Давайте вот. Невзоров опять этот насчет самолета. Барлығы 67 адам болған, соның 62-сі борт ішіндегі адамдар, 5 адамы борт қызметкерлері. Соның 25 адамы қазіргі таңда бізге ауруханаға жеткізілді, ауыр жағдайда. Қазіргі таңда төтенше жағдайлар департаментінің 3-ші шақырту бойынша техникалары және апаттар медицинасы орталық қызметкерлері барлығы осы жерде оқиға орнында қызмет жасауда. Это тот чувак, наверное, который успел дрон поднять. Ну, молодец, молодец. Невзоров это. Русские, конечно, совершили роковую ошибку, упустив подбитый ими пассажирский самолет с территории России. Вот вам лишнее доказательство того, насколько хладнокровие необходимо для совершения преступлений и для качественного заметания их следов. Если бы самолет крякнулся на землях РФ, то сразу все было бы отцеплено, засекречено, и никто бы никогда уже не увидел следов ракетного поражения. Все было бы шито-крыто, как с Пригожинским бортом, вертолетом, лебеди и т.д. Да, и как раз добавлю от себя, как раз-таки здесь можно было бы сказать, что украинцы виноваты. Здесь сразу прямолинейно украинцев, блядь, обвинили бы и все. И никто, даже мы с вами бы не сидели бы, об этом не пиздели бы, да. Говорили бы, ну да, Путин опять наебал, и все, и все. Тема прошла бы, и мы дальше пошли бы. Примерно так. А мы, видите, все идет и идет, разжевываем эту тему. Самолет Азербайджан Airlines в Актау сбила российская ракета Евроньюз. Причиной крушения самолета авиакомпании в Актау стала ракета класса «Земля-воздух», сообщает Евроньюз, ссылаясь на источники правительства Азербайджана. По данным источника, поврежденному самолету не разрешали приземлиться ни в одном из российских аэропортов
несмотря на просьбу пилотов об аварийной посадке. Ему приказали лететь через Каспийское море в направлении Актау в Казахстане. По имеющим данным, навигационной системе GPS самолета были заглушены на протяжении всего полета над морем. Расчет на то, что продырявленный борт рухнет в Каспий, был опрометчивым и наивным. Добить лайнер, чтобы распылить его на большой высоте над своей территорией, что ли не решились, то ли попросту не сумели. В результате обломки попали не в те руки. А Казахстан еще не научился надежно перекрывать информацию и обеспечивать недоступность вещтока. Да и неизвестно, хотел ли это делать. Разумеется, круг лиц, посвященных в эту немыслимую подлость, был огромен. Это не только сами чеченские Марубу, но и десятки диспетчеров, генералов, ФСБ и политики, как и региональные, так и московские. Зная, что в подбитом самолете масса живых людей, его направили в море в нелепой надежде на то, что в глубинах Каспийского все будет захоронено. Это все настолько по-путински, что даже не вызывает сегодня никакого удивления. Впрочем, драма многоактна. Впереди оглашение содержимого черных ящиков и новый виток очередного русского позора. И тут комментатор наш отвечает, этот братан: Панцер С, да, им сбили азербайджанский самолет. Помню 2014 год, когда Озбука сбил малазийский самолет Пидер Гиркин Стрелков. Тогда это дело быстро замяли и вину на Украину свалили. Спустя некоторое время расследование показало, что выстрел был произведен с территории Донецка. В то время именно Гиркин был там, позже он признался, тогда погибло 198 человек. Пусть теперь попробует отмазаться. Вот вам, вот тут как раз таки про букву я и говорил вам. Букла, так скажем, бомба. Поэтому, исходя от этого, мы теперь поняли, точнее, нам-то что понимать, мы это, надеюсь, поняли американцы, европейцы. И теперь они начнут более-менее смотреть на нас, блядь, не свысока, а посмотрят на нас на то, что, блядь, мы хотим свою независимость. В этой ебаной, блядь, пидорасии уже жить невозможно. Вот этот мы должны донести. Поэтому, блядь, Юзмартай там, Габбасов, вот надо как-то законтактировать. Кстати, Айгуль Леонна, я же не могу найти ее, блядь. Как ей написать-то, блядь? Я ее найти не смог, блядь. Я вроде искал один день, блядь. Потому что в Фейсбуке, что ли, я где-то ее видел раньше. Пытался найти, пишу Айгуль Леон, нихуя не выходит, блядь. Вот Чекмейл, блядь, я не знаю, как ее, где ее, как его зовут, блядь. Правильно, блин. Короче говоря, надо донести до них, чтобы они уже конкретно уже выводили, блин, вопрос того, что Башкортостан, Татарстан хочет собрать какие-то там, грубо говоря, войска и хотят, это, как говорится, дислокацию иметь в Украине и уже выдвигаться на своей территории. Вот эту тему нужно поднять, понимаете? Вот как это поднять, я не знаю, блядь. У меня нету таких связей на высоте. Надо это вынести наружу. Как это сделать, я не знаю. Итак. Так, Так, давайте. Меня зовут Роман. Послушаем, что за хуйня. Я гражданин России. Ужас это, да, что здесь творят в Нидерландах спецслужбы в отношении россиян и русских людей. В центрах здесь заражают вирусами. Вызывает доктор. И как бы говорит, что я хочу ваше здоровье проверить. Да, вы здесь приехали, вот мы хотим проверить. Берут кровь и через кровь заражают. Мы пишем везде, мы говорим везде, мы подали заявление, мы пишем в прокуратуру. За тот год 5 человек, россиян, тоже покончили жизнь самоубийством в центрах в этих. Кого избивают здесь? Именно русских, да, кто с России парней. Что за дерьмо, блядь? Где кого избивают, блядь? Стоит только простому россиянину уехать в Нидерланды, как вот она, пожалуйста, русофобия. Местные спецслужбы вычисляют россиян, берут у них анализ крови и заражают их каким-то непонятным вирусом. Умерло уже 5 человек. Только один вопрос. Начнется ли спецоперация по защите русских в Голландии?
Ёб твою мать. Я хуею просто. Что за дерьмо нахуй? Вот этот, как его, блядь. Везде, где, блядь, этот узкий мир, вот этот, как мне... этот же бабушка, блядь, говорит. А зачем, говорит, на русском говорите? В ТикТоке мне эта овца, блядь. Ну, потом перейдем в ТикТок еще. Почему на русском говорите? Я ей вроде написал, а ТикТок не провел, блядь. Я сказал, пошла, что такое написал. Не пропускай ТикТок, блядь. Я ей потом завтра отдельно буду для нее писать видео, нахуй. Видео пропускает, главное, матом, блядь. А пишешь, не пропускает. Вот тупизм, блядь. А у других мат проходит почему-то, блядь. Вот мой не проходит, блядь. Я не знаю. Итак. Так. Ну да, здесь опять это про это. Вот. Да, я вот здесь закидывал ей. Вот эта дура, блядь, Эльвира пишет, которая у нее российский и немецкий флаг, блядь, это ебанашка. Даже если бы и был обстрел из ТикТока это, просто я, оказывается, сюда загружал кусочек ешни. Даже если и был обстрел, почему самолет в воздухе не развалился, не развалился, наверное уж, не развалился вдребезги? Почему никто не ответит? Все уходят от этого, наверное, все уходят от этого. Почему не развалился вдребезги? Вот такие вот тупорылые пенсионерки нахуй бабушки сидят. Как я его назвал? Пиздонерки, блядь. Пиздонерки вот эти, блядь, сидят и топят нахуй из Германии за Путина, блядь, нахрен. Понимаете? Вот какой маразм в этом узком мире, блядь. И Шунарга, что мне удивительно, блядь, это ТикТок. Пару раз в ТикТоке я видел и от наших татар, манкуртов, вот такие всякие комментарии. Вот Контакт, это пиздец, это ихняя зона, блядь, это же ихняя, вы что, блядь, Контакт, это ихняя, все, пиздец, там, что-нибудь напишешь, блядь, тебя сожрут, блядь. И шунарға мен оптырым, блин. Башкортостанда, хам Татарстанда, вот, когда мы начнем избавляться от таких придурков, блядь? Как это все будет происходить? Вот объясните мне. Вот как мы будем избавляться от всего вот этого дерьма, которое нас ждет, блядь. Нас ждет же это дерьмо там, внутри. Оно же, блядь, будет топить за русских. Поэтому я не знаю, только мочить их, блядь, мы будем или что? Мы что с ними будем делать-то, блядь? Вот интересный вопрос, блядь. Так, в уютный родительский чатик начальных классов ворвался герой СВО, блядь. Что за дерьмо? Ну-ка. Это что, уважаемый, я понять не могу. Это вот ребенку надо на Новый год подарить. А чего вы ей просто ручку не подарили, а? Вы что, блин, не пойму. Сбор бомжей, что ли, а? Вы где это собрали вообще, вот это, что это такое, я не пойму, а? Мне дети на войну больше прислали, чем вот это. Вы ребенку собрали, вы что? Че собрали ребенку? Какой-то морская новогодняя чудес, блядь. Книжка какая-то, блядь. Герой СВО, блядь. Какое-то дерьмо. Я нихуя не понял, конечно. Так. Ну, как обычно, тут опять пишут. По результатам расследования самолета Азербайджан Airlines, упавший под Актау, был сбит российской ракеты класса Земля-воздух. Ракета была выпущена над Грозным. Ее осколки поразили пассажиров и членов экипажа. Взорвавшись рядом с самолетом, при этом ни один российский аэропорт не согласился принять подбитый борт. Только Казахстан РФ отправила борт в море. Ну, блять. Но мы еще увидим. Всяко скоро выйдет в ТикТок или куда-нибудь выйдет видосы. Мы посмотрим еще. Потому что то, что в ТикТоке в лобовуху, блять, с правой стороны, ну как справа, с левой как будто бы, да, ебашат вот эти осколки. А тут показывает именно, вот именно
Осколки, блядь, ну тоже, да, осколки тоже, блядь, с левой стороны. Но сзади, блядь, почему-то, блядь. А там весь перед там показывает в ТикТоке этот видос, блядь. Интересно, блядь. Просто я увидел, надо было закинуть сюда, блядь. Не подумал. Так, еще дальше. Шокирующие подробности: у берегов Алжира взорвали российский корабль. Заебись. Ну да, вот этого чувака, который снимал с дронов, суд отправил на 10 суток административного ареста блогера Азамата Сарсенбаева, который вчера снимал место происшествия, наверное. Так, тот самый из башкиртов пишет. Согласен с автором, нет никакой башкиризации татар или татаризации башкир. Есть одна проблема – русификация. Только в своих республиках мы можем пока сопротивляться русификации и ассимиляции, и любым попыткам нас рассорить необходимо давать отпор. Без независимого Татарстана не будет независимого Башкортостана, и также без независимого Башкортостана не будет независимого Татарстана. Мы два народа, которые могут общаться без русского языка на территорию от Урала до Волги. Это надо сохранить и приумножать. Но, блядь, я как всегда говорю, бетинда, эту тему даже нам ауыздаушырға керекми bu тему турысында, понимаете? Татар белән башкортның арасында вообще даже не должно быть не то, что там, вообще мы не должны ничего открывать и закрывать, эту тему вообще мы не должны подымать даже. Подымать даже мы не должны, потому что... как сказать, да? Примерно так. Ну вот это вот женщина тут закинули опять это. Вот она же в ТикТоке пиздец там, блядь, ведет блог, блядь. Сама, говорит, вроде из Воронежа, вот эта женщина. Сейчас покажу, давайте вот. Башкиры изучайте, Деган. Юлаев, национальный герой башкирского народа, воин, поэт, сказитель, хафиз. У меня столько башкир, которые не знают ничего про историю Башкортостана. Я не знаю даже, с чего начать, но чувствую какую-то некую ответственность. Но раз вы ко мне приходите, и я досконально не могу вот все рассказать, слушайте ролики, я их выкладываю, слушайте. Спасибо вот ведущим и блогерам. Здесь она... Ну, она, конечно, перегибает. Вот ее постоянно мне это тут одна есть казашка, которая закидывает постоянно ее. Я сказал, с ней не буду общаться. Почему? Потому что она узкожопая. Из Воронежа. Вот эта женщина. И она как бы начала топить, сейчас она где-то в пизде Кукуева в Америке, что ли, начала топить против Путина, нахуй, и как бы за Украину, блядь. Ну, вот такой тип человека, да, который... И вот с ней, блядь, там чуть ли, блядь, вот даже сейчас зайти к ней, блядь, даже, допустим, да, с ней минимум, блядь, вот каждый день в очередь нас записываться, чтобы пообщаться, говорит эта вот эта девушка. Я говорю, нахуй она мне нужна? Это кто, блядь, нахуй? Наша это мать Тереза, что ли, блядь? Безга Кемул, блядь, по идее. И с ней вот общаются все, типа, как, вот такая хуйня. Ну, нахуя? Ладно, была бы украинка, базара нет, блядь. Но это узкожопая из Подмосковья, грубо, блядь, из Воронежа или откуда там оттуда, блядь, нахуй. Родом, блядь. Ну, явно узкожопая. Безга ондай кирякми. Еще раз повторяюсь, я ей 1000 раз ей тоже сказал, что я с узкожопами, блядь, не буду выходить на общение. Я в одно время хотел дебаты делать, да, базара нет, дебаты, но с ней дебаты смысл делать, если мы, блядь, на одной волне. Если она против Путина, ну понятно, блядь. А я дебатировать хотел именно тех, которые, блядь, за Путина. Вот так вот. И вот она говорит, изучайте башкиры, у меня столько подписчиков, или что она говорит, башкиров, типа тырым-пырым, блядь, ну, блядь. Вот это моментом, блядь, с одной стороны, блядь, она унижает, блядь, типа столько башкир и не знает историю, блядь, нахуй. Блядь, понятно, блядь, нахуй, если эта сука, блядь, урыс была труп, блядь, бізге это не знает историю. Сен урыс, блядь, дүниясы, блядь, біздің Башқұртстан, блядь, Татарстанның тарихын сіккенсіз, блядь, и ты удивляешься, что мы не знаем историю, блядь, понимаете? Вот я вот
секунду послушал ее, можно выводить такой вывод, понимаете смысл? Нахуя с ней еще, блядь, пиздеть, сидеть и что-то там, нахуй она мне нужна в ТикТоке, блядь, подавно. Вақтарам это, блядь. Поэтому, как говорится, туғандар, мы должны знать одну вещь, блядь, нахуй, что безне дустабыз урыс былмый, бір қошанда былмый, бір қошан. Шуны просто запомните раз и навсегда. Вы не думайте, что вот подобие Фарида Курбангалиева, который нахуй топит за Навального до сих пор в тот день, помните, слышали, блядь, говорит, что, блядь, Навального вот убили, туда-сюда, рассказывает про это. Мы с вами слушали или нет? С кем я слушал это? В том эфире мы слушали же с вами, да? Или я ошибаюсь, блядь, я с кем слушал? Не помню, блядь, в эфире я слушал это с вами или нет. Ну вот, короче говоря, вот этой темы не должно быть. Не должно быть. Не нужны такие моменты с русскими, когда у нас идет война с ними, блядь, грубо говоря. Да? Мы делим Башкортостан, Татарстан от этого узкого мира. И олар, блядь, дус, бізге хазар никак нахуй не поможет и не нужно. Не нужно этот будуслык, блядь. Потому что біздің манқуртларыбыз жетерлік, блядь. Шул манқуртларға посмотрите, они те же урысы. Даже хуже урысов, блядь. Пиздализы те еще, блядь. Надеюсь, объяснил. Моя тактика вот такая. Потому что с ними вот постоянно, блядь, тискается нахуй Кашапов, блядь. Кашапов, урыслар, блядь, какие-то дела ведет, блядь. Особенно вот этим, блядь, хуем, блядь. Они же его любили, а потом смотришь в один момент, что-то уже не согласны. Пономаревым, блядь. Илья Пономарев. А Кашапов его хвалил. Илья Пономарев нахвалил, хвалил, а сейчас вы посмотрите, что они пиздят теперь. Илья Пономарев, понимаешь, что-то уже не прет на них, блядь. А он мне говорил, что вот, урыслар борбит орабызда. Как те же, когда я сказал, пошли нахуй азера и турки, блядь, они меня вытулили оттуда. А понимаешь ли, потом, доходит до них, что Илья Пономарев что-то не с их категория. Он тоже, оказывается, скрытый имперец. Блять, вот так вот. Взрослые, блядь, миннан оло мужиклар, и вот такие, блядь, нахуй, как невинные овечки себя, нахуй, потом начинают вести, блядь. Чё они, долбоёбы? Шунарға бетіне айттым мен сізге. Мы сігіп жүрместен, лучше, нахуй, урыс арабызда болмаса, тыныш, нахуй, құлағың, тыныш қана яшисың, блядь, нахуй. Зато, блядь, нахуй, ты точно будешь знать, что кроме урысов внутри тебя уже других врагов не будет. Вот если ты их не будешь иметь там внутри, значит все, там нет врагов. Манкурты только остаются. И все. Поэтому нам еще и манкуртов содержать непонятно в каком состоянии. Еще урыс еще компания, да, блядь. Кто предаст, ты даже не поймешь, блядь. Поэтому, туғанлар, аңлағыз, что башқұрт белән татар гына берләшеп, икәү генә Мәскәүне барып тиз генә сигеп кайтырга тиеш. Тиз генә. По-быстрому вообще. Туда-сюда. 6 секунд. Так, юрганым астында мына кемдер яза. Возможно, мой огород закидает камнями за этот пост, но я искренне не понимаю, почему, когда говорят о катастрофическом сокращении численности татар, особое внимание заостряют именно на Башкортостане. Мне положение татар в РБ всегда казалось очень даже неплохим по сравнению с моим регионом. Сейчас я решил исследовать этот вопрос более подробно. Я проанализировал результаты последних 2 переписей в нескольких регионах с наибольшим количеством татар. Понимаю, для многих это очень больная тема, но все-таки давайте на время отбросим эмоции и с холодной головой посмотрим на реальные цифры, они таковы. Татарстан. В 2010 году в республике было 2 миллиона 116 татар. В 2020 2 миллиона 12 571, блядь, татарин. Таким образом, промежуток между двумя последними переписями количество татар по Татарстану увеличилось на 2 миллиона 12 тысяч 455 человек. То есть наша численность стала больше на 0,6%. Не очень много, но лучше, чем убыток. Башкортостан, 2010 год, 1 миллион и 295 татар. В 2020 год 974 533 татарина. Действительно видим убыток татар и в РБ.
между переписями стало меньше на 34 762 человека. Внушительное число. В относительных же числах татары потеряли 3,4% от всей численности период между переписями. А теперь самое интересное. Другие регионы. Ульяновская область, 2010 149 873 татарина. 2020 111 365 татар. Сокращение на 38 508 человек. Да-да, в одной только Ульяновской области за 10 лет мы потеряли на несколько тысяч человек больше, чем в Башкортостане. В относительных цифрах все еще страшнее. И гораздо страшнее мы имеем минус 25,7%. Сокращение более чем на четверть. Оренбургская область, 2010 год 151 492 татарина, 2020 год 116 605 татар. В абсолютных числах потери тоже такие же, как в Башкортостане, минус 34 887 человек. В относительных чуть больше, получше, чем в Ульяновской области, минус 23% от татарской численности. Челябинская область, а вот тут настоящая катастрофа. В 2010 году мой родной регион был на третьем месте по количеству татар. Сразу после Казахстана и Башкортостана тогда нас тут было 180 913 человек. В 2020 году уже 120 242 татарин в области. За 10 лет мы потеряли 63 671 человек. И таким образом, за это время мы сократили более чем на треть, 3,4,6%. То есть убыль в абсолютных числах почти вдвое больше, чем в Башкортостане. Ровно в 10 раз. Едем дальше. Свердловская область. 2010 год 143 803 татарина. 2020 год 93 576 татарина. Сокращение численности на 50 277 человек или на 35%. Ситуация почти такая же, как в Челябинской области. Я думаю, 5 регионов достаточно для того, чтобы увидеть реальную тенденцию. Из этих данных видно, что положение татар в Башкортостане не просто не выделяется на фоне других регионов в худшую сторону. Более того, наше положение в РБ оказалось самым лучшим из всех регионов России, не считая Татарстан. Меня очень удивляет, что за 3 года с момента обнародования результата последней переписи, несмотря на огромный масштаб шумихи, и ни один крупный татарский источник не провел настолько простое исследование. Во всяком случае, я об этом не знаю. Насколько, с кем, какой целью раздута и раздута ли вообще проблема башкиризации татар, пусть каждый решает сам. Лишние я выводы сделал. Говоря об ужасном положении татар в Башкортостане, многие почему-то совершенно не замечают или не хотят замечать настоящую демографическую катастрофу, по сравнению с которой Башкортлашу, если оно и имеется, это просто капля в море. Если в моих расчетах или рассуждениях содержат ошибки, пишите, оправляйте меня, я не претендую на истину последней инстанции. Инде мына любимая тема это, блядь. Мына қарағыз. Он сравнил 5 регионов. Блядь, менің Башқұртстанның тиіп өткен ол Құтақбаш. Бұл да Құтақбаш Башқұртстаннан, значит. Мына мен сізге бұны оқып шығып, аңның бір әйбір мында. Башкиризация болған дейін. Әйме? Башкиризация үшін бұл хуйня yazılған. Мұны юрғаным астында, блядь. Бұл Құтақбашқа мен әлі қарайым әлі, бұл бірінші мәрте көрем мұны, блядь. Присоединюсь, блядь. Я ему, может, потом напишу, блядь. Что за хуй, блядь. Поэзия, Урал и татарский язык. Сигарет, Урал, хам татар тілі, анонимка, блядь. Инаңы. Артугор. Хайнар чай. Не знаю, что за черт, блядь. Ну, надеюсь, он меня увидит потом, блядь, где-нибудь мы ему хуй напишет здесь. Ладно. Короче, я его потом полазю. И вот, башкиризация дегенде, мен сізге точно мынарға жауап беремін мен сізге. Мына қараңыз. Бір қашанда, вот вы меня можете, блядь, миллион раз, блядь, нахуй, это, как говорится, лайкнуть за это. Я вам скажу так. Башқұрт білән татар, қазақ, узбек, кыргыз и так далее никогда, если он в корень знает свой өзінің милләтін, бізді орада ғұмырге бір қашанда қушылып, ішіне кіріп кетмеген ғұмырда. Вот этот раз и навсегда запомните. Мына мен Узбекстанда яшап қайтқан кеше. Білем, заузбечились деген сөз бар. Біздің татарлар заузбечились. Но мы-то знаем, что олар татарлар. Они просто не знают свой язык. А мында
этот придурок, который сейчас писал этот, надеюсь, я его найду потом, блядь, долбоеб, вопрос ставит неправильно. Вопрос ставит от того лица, который, помните, Гаяз Исхаки, блядь, или Исхаков, или Гаяз Исхаков, блядь, хуй какой-то ВКонтакте постоянно, блядь, троллит нахуй башкиртларны, татарларны арасын, блядь. Уебок один есть. Потом я, когда-нибудь время будет, зайдем, найдем мы его. Как он там троллит нахуй. И теперь прикол. Башкирт, татар, mana biz betindaymi? Men bet sizga 100 marta aytaman, boshqirt tilini narsaga bilmayman, потому что biz tatar tilida so'zlashdik и o'zbek tilida. Men bet o'zbek tilini bilam, а boshqirt tilini меня, как говорится, не учили. И тут самый прикол. G'umr bo'yi menim nanam o'zini boshqirt tilin bilgandir. No so'lashmadi. O'zbek tilida so'lashdi. Shu boshqirt nanam endi diddomdan ketib qolgan. Башкортостандан, Старотамактан. И вот прикиньте, но мы-то, блядь, всю жизнь знали, что он башкирт. Даже паспортында, бүтін жерде yazılgan башкирка, башкирка, башкирка. Картатай узбек. Узбек, башкирка. Все. Понимаете? И тут, когда вот эту хуйню разносят, бороб труп, вы можете вот от моего имени разъебывать этих людей, этих татар. Особенно, потому что они говорят башкиризация. Хутагамы епслар, хамилар, блядь. Уёбки, блядь. Никогда, мен Крым татарларына ішінде үскен кешімін. Я знаю, что такое крымские татары. Никогда человек, который внутри нас, который жил, мы же не русские, никогда он не стал, блядь, другой нации, блядь. Никогда, блядь. Это уму непостижимо, и никто нахуй не сможет, блядь, со мной переспорить эту хуйню. Я вам, вот, блядь, миллион раз докажу это, блядь. Вам это я личный сам пример, во-первых. Потом, вот урысқа айланды деп мына бұл Кутакбаш айтсайы, урысқа айланды деп айтсайы, мына бұл дұрысы, блядь, нахуй. Мына пиздец, бұл самый вот накаляющий тема, нахуй. Вот эту тему, блядь, мне хочется, блядь, вот на весь открытый какой-то, на всю дунью айтерга буна. Блясын, я не знаю, когда-нибудь вот рожу начну показывать, может тогда больше будет у меня просмотров. Вот я вам тогда тоже вот напомните, мы эту тему мы будем говорить именно. И я вам, блядь, это 1000 раз это докажу, блядь. Татар болса, ол татар, ғұмыр бойы татар была. Никогда өзін башқұртқа тығып қоймай. А башқұрт никогда мен татармын деп тығып қоймай. Запомните это раз и навсегда. Нету такого нахуй. Потому что тілін білмәсә дә, милләт деген әйберні сен никак нахуй не можешь убрать, блядь. Никак, блядь. Это уму непостижимая вещь. Милләтіңні сен өзің бір қояғы яшырып қоя алмайсың, қошырып қоя алмайсың, күтіңе тығып қоя алмайсың милләтіңні. Понимаете? Во-первых, и когда вот такие темы пишут, туганлар, запоминайте нахуй. Находите этого ебаного этого, сука, кто там писал этот, Кутакбаша, и предъявляйте ему параллельный, блядь, вопрос, блядь. Какого хуя он такую херню несет вообще, блядь? Из какой пизды головы он взял это, блядь? Потому что, блядь, милләтчілік дегенде, мына шундай Кутакбашылар арқалы милләтчілік шығады енді, блядь. Татар білән башқұртны арасына, блядь, түрту, мына шу была ол, блядь. Понимаете? И когда вы говорите свою нацию, блядь, никогда нахуй, если даже вы свой язык не знаете, вы не сможете, блядь, сменить свою нацию на что-то другое, блядь. Да, вы можете притвориться, базара нет, нахуй. Вы, как вот сейчас манкурты эти, мы же определили ихнюю нацию, манкурты. Эти татары-манкурты, которые гандоны топят за русню. Есть такие. Но они все равно тоже, не зная язык, говорят, что она татарка или он татарин. Но они манкурты. Понимаете, вот с какой башни надо это озвучивать. Не с одного, блядь, ебаного говорить, что, блядь, башкиризация, блядь.
Вообще эту тему забудьте нахуй. Башкиризация была, татаризация была. Это что за дерьмо, блядь? Затрахали мы нашуны суляган кишилер. Затрахали, реально. Перепись, когда переписывали людей, сен татар, сен башкиртсың, похуй. Похуй, оны иштәлеге кирәк безгә. Иштәлеге, ишендә нәрсә бар? Ул бит, блядь, ёб твою мать, сине исемеңне язып куя да, син бит сразу, блядь, башкортка айланып калмыйсың. Куттак баш, синең телең бит татар теле, блядь. Ебан, син бит төбендәге җиде буыңны беләсең, татар. Башкорт булсаң, җиде буыңны беләсең, блядь, башкорт, блядь. У нас не прокатывает, туганлар. Эту тему давайте мы раз и навсегда и всем другим передадим. Эта тема нахуй нихуя безны не должно тревожить и волновать. Это как раз таки кремляботовская тема, которая нас, блядь, выводит нахуй вот на такую хуйню, на дискуссию, чтобы мы подрались. Мы дошли к тому, чтобы, блядь, татар, блядь, башкорта был какой-то изъян, чтобы Башкортстандағы татарларға какие-то, блядь, были как будто бы давление от башкортов, и там такая хуйня была. Нет, я до этого, помните, история, винегретская история, какого хуя вообще в Уфимскую губернию татары появились, блядь, на башкирской земле, блядь. Я же вам говорил, блядь, сука, этот винегрет откуда-то приперся сам, блядь. Образовались мы, вот. Ёб твою мать, а мы-то откуда пришли туда? Башкортларның жеріне. Әллә койна жақанан тишегінен келгенбіз, кіріп қалғанбыз ішіне. Я же об этом уже со всеми уже переспорил, блядь. И я вам еще раз говорю, блядь, не хуй, блядь, Башкортстанда, блядь, хуй жайыншылық қылырға, блядь. Вот и все. Особенно тіл мәсәләсінде. Подавно, блядь. Башкортстанда, как говорилось, башкорт тілі главный, татар тілі второстепенный, но в то же время татарлар бар анда. И башкортлар бар. И тут не нужно путать, блядь, миллятны. Миллятны ты не искоренишь от человека. Вам явный пример это Китайда. Уйгурларына бит Китайлар никак не могут Китай ясарға. Ну никак, блядь. Никак, блядь. Мы сізге бұл наглый пример, блядь. И после этого идет слово башкиризация. Это что за нахуй? Говорить можно дохуя, но вот это юрганым астында, мен сені точно күтіңе сігем шул юрганың астында. Долбоёб, блядь. Долбоёб, блядь. Пиздец, блядь, туганлар. Ну, уму непостижимые вещи, блядь. Башкортстанда татарлар еще, блядь, пытаются башку тарыган, нахуй. Башку тарыган можешсың? Я еще раз вам предъявляю, долбоёбы. Кремльге қаршы. Башкортка башку тарсаң, ол меня күтәргән боласың, нахуй. Меня күтәргән боласың, нахуй. А мин, нахуй, не из той каши сварен, блядь, нахуй. Минда 3 милләт, шунага мин, блядь, нахуй, не посмотрю на то, что син татар, нахуй. Потому что син, блядь, нахуй, минем 3 милләтін бірсіне баш күтәргә уйлыйсың, блядь. Башкиризация своей, блядь, нахуй. Башкиризация, нахуй, никак она не прокатала, не прокатит и не прокатывала гомірге, блядь. Потому что мин именно татар ягындан мен. Татар ягындан мен никак башкорт болып қалғаным yok. Потому что мен так башкортмын енді. Но, по крайней мере, что меня никто, блядь, ни башкиризации не делал. Потому что если бы я, допустим, если даже меня они захотели бы сделать, наверное, бы это казалось бы, что мен башкорт тілін білерге тиішмін туда-сюда, а мен до сих пор татар тілінде сөйлешем. И так что Башкортстанда эта хуйня нигде не было и нет, нахуй. И не нужно мозги ебать, нахуй. Гомер буе мені нәнәләрем, картатайларым татар дөньясында яшәгән, татар булганлар, Уфада укыган, мәдрәсә бетергән. Нәнәмне постоянно айтам бит, Галия мәдрәсәсен бетергән дип уйлыйм мин аны. Татар, и проблем yok. Бір кем аларга тыкать етмәгән, син татарсың, мин башкорт дип. У нас нету этого, нахуй. Поэтому, не дай Аллах, блядь, без кергәч, шунда тема, блядь, керә торган хуттаклар була торган булса, сразу, нахуй, зинданга мындыйларны, блядь. Это нацисты. Это те нацисты, которые, блядь, в данный момент созданы, блядь, этой ебучей Москвой, блядь. Вот и все. Поэтому, туганлар, именно, блядь, Татарстанда ондайлар дохуя. Татарстанда. Шу Татарстаннан кірген ухлёстлар, нахуй, вот именно вот bu кашапчыкларда да бар шул әйбер. Они топят за татар, за чистость татар, блядь. Вот за чистость татар кашапчикам передаю салям, кутакбашларга. Вы внутри Татарстана будете выебываться. Не нравится Башкортстандағы татарларга, как мы будем жить? Уебывают, нахуй, Татарстанга.
Вот и все. Другого варианта вам нету нахуй. Сізні жерегес шундан нешіктір образоваться еткен Татарстанда Қозан ханлығы. Мына шунда сігінесіз нахуй. Татарстан шунда сігіне. Башқұрстан қырда. Қырда ғана ол. Шулай көршілер. И не нужно нахуй тут разделять нахуй и властвовать опять эту тему, загонять наши внутрь башкирский татарский народ. Поэтому Татарстандағы татаристлар нахуй құлағыңызға іліп қойыңыз құттақ башлар, блядь, нахуй. Күтігізге келіп сігіп кетеміз нахуй. Біз Башқұртстан татары, Башқұртстан башқұрты, біз сізні выебем нахуй. Если вы опять такую тему загоните нахуй, подобие вот этому долбоебу Юрган Астандағыға. Надеюсь, вы поняли. Это оттуда несется ветер нахуй. Конкретно, блядь. Другого тут нет варианта. Внутри Башкортостана, как раз я вам потом приведу доводы, ВКонтакте я вот, время будет, пороюсь, найду контакта башунды ташаклар, может я удалился от них, я не знаю, потому что меня тошнили уже. Может и найду я их, которые топят нахуй за то, что, блядь, башқұртлар былай болған, татарлар былай болған деп ондай язалар постоянно, блядь. Возвышают себя, блядь, над башкирами, блядь, суки. Шундыгаль, так, ладно. Пиздец, тема, пиздец. Интересная тема была, блядь. Аж это қызып кеттім, блядь. Так, идем дальше. Вот какая-то хуйня от Маваши, блядь. Шо Маваши, кем, так и он. Так, мужчина весь вечер на свидании говорил с девушкой на английском, а в конце признался, что никакой он не британец, а из Рязани. Сука. Девушка решила взять паузу, ведь уже строила планы на переезд в Лондон. Мир рухнул. Наташка спустилась с небес на русскую землю и снова будет на ней хозяйкой. А так уже устала пахать на ней, чтобы выжить. Вроде бы вот она появился шанс, но нет, не получилось, не фартануло. Она не смогла с этим смириться, это не пережить. Как жесток этот русский мир. Наташка шла к успеху всей своей жизни. Сука, нихуя себе. Ну-ка, давайте-ка послушаем. Understand. They will understand, right? Of course. So, what are your plans for this evening? I don't know. Maybe go home. Go home. Yes, cold outside. It's Russian winter, right? Yeah. Hey, you want to go to my place? It's warm there, at least. What you wanna do? Ну там уж придумаем, по ходу дела разберемся. Ты что, говоришь на русском? Ты русский? Ну, получается, что так. Ты что, разводил все это время меня? Ну, да не разводил, но мы просто так мило с тобой заобщались. Вот я и решил сейчас признаться. Блин, ну это так тупо. Там было столько чуваков прикольных, а в итоге я пошла с тобой. Я что ж прикольный, нет? Ну ты меня разводишь, типа это не прикольно. Ну не из Лондона я, и что дальше? Ну, может я уже планы построила с тобой поехать в Лондон. А мы можем поехать в Рязань. Ладно, я шучу, конечно, но просто это хрень какая-то, блин. Что, ты уходишь? Не знаю, мне надо подумать, переварить эту информацию. Поехали в Рязань. Это где, интересно, блядь? Признался на свидание, что не иностранец. Вот интересно, блядь, взятый, конечно, кусок дерьма, конечно, но понятно, нахуй. Узкожопые, нахуй, сучки, блядь, по жизни, блядь, нахуй. Сейчас, блядь, я же эту тему, нахуй, на своей шкуре дохуя испытал. Татарстандан, һәм Башкортстандағы қызларда шунды юк. Но заметил другое, блядь. В узком мире, вот именно в узком мире была интересна вот эта тактика, нахуй. Узкожопые сучки, они по жизни хотят свалить со своей пидорасии, нахуй, со своего болота. А мына башкортлар, татарлар постоянно в свое болото тянут. Они никогда не уебываются со своего болота, блин. Вот в чем прикол, блядь. До такой степени маразматические, нахуй, россияне, что они в свое болото везут своих мужей, так грубо говоря, да ведь? Вот с этим узкожопые сучки, блядь, отличаются от наших. Наши по жизни, блядь, хотят жить Татарстанда, Башкортстанда. Вот по моему, блядь, просмотру, да, в моей жизни, блядь. А вот эти сучки хотят жить в Лондоне,
Хотят жить, блядь, в Швейцарии, блядь, нахуй, в Ницце, в Монако, блядь, нахуй, в Америке, в конце до концов, блядь. Вот такая вот хуйня. Вот наше различие с узким миром, туанлар. И это, блядь, явный пример, явная, блядь, нахуй, ну, показной, да, показная тема, что эти пидораски, получается, только кьелер, йоналар, только за иностранцев. Ну, примерно так. А этот дурак, блядь, думал, блядь, наверное, сейчас заговорю на русском, она растает, блядь, вся хуйня. А получилось все по-другому, блядь. Вот такая вот хуйня. Поэтому, если уж разводите, до конца разводите, блядь. Помню, блядь, в Норвегии пытались меня учить, чтобы я разводил, блядь, нахуй. Получается, там такая же хуйня прокатывала. Короче, идешь, фотографируешься, короче, возле какого-то огромного дома, блядь, нахуй, в Норвегии, блядь. Ну, там же все такие крашеные, такие дома красивые. Сфоткаешься возле него, выставляешь свою фотку, короче, и блядь, столько, как, блядь, мухи на говно налетает, как говорится, да, ведь нахуй. Вот так, блядь, налетают эти сучки. И начинаешь бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потом в оконцовке в один момент, нахуй, все, они, блядь, идут, до конца общаются с тобой, блядь, нахуй. Все, идут, все, ты общаешься. Все, и в один момент уже заебывает она тебя уже. Все, она готова приехать. И тебе же надо как-то слить эту всю хуйню. Потом ты говоришь, блядь, я же нахуй всего лишь тут нахуй на работу приехал туда-сюда, нахуй, я не местный, блядь. И все нахуй. Ты в блоке, нахуй. В тот же секунду, блядь. Ну, это вот такая вот разводилова, блядь, вот этого дерьма. Поэтому козлар до такой степени они такие, что тяжело найти, я думаю, наверное, нормальную, которая, блядь, реально может себя проявить как настоящая там женщина, там, семьянин, туда-сюда, мы нашли халь, шумды халь, слар. Итак, 26 декабря, да? Ну, в тот раз мы уже об этом говорили. В Башкортостане сгорела машина уфимской судьи Розы Булатовой. Ответственность за поджог взяла на себя организация БКХ. Без Карахалок. Без Карахалок, нахуй. БКХ, блядь. Громко заявившая о себе публикация видео, снятого от первого лица. Поджог стал символическим актом возмездия за преследование Айрата Нурмухамеда. Башкирская политика и публициста, которого Булатова уже несколько раз отправляла за решетку по политическим мотивам. Мы отомстим за каждого башкира, которого накажет власть, пока только огонь, говорят активисты. Это не первый удар БКХ. Ранее они уже оставили горячий привет на ворота кремлевского пропагандиста Рената Баимова. И ясно одно, партизан не собирается останавливаться. Это восстание против Москвы, которое десятилетиями выкачивало ресурсы Башкортостана, уничтожало национальный дешиф и подавляло любой голос сопротивления. Если есть такие реальные туганлар, иштегизмина, бигайбат эшбу, но только элягib туктамагас, аккуратно все кланагас. Первая задача, вот таким пацанам обращаюсь, которые хотят как бы, ну, хотя бы так скажем, помогать какими-то моментами, да, ведь, гадалек, чуть-чуть, да, ведь, заработать, да, для Башкортостана. Первая задача это ёбнуть нахуй по хабировским хатам. Поэтому нужно сейчас перестроить свою функцию, блядь, не по этим, блядь, судьям, хуюдерам, нахуй, да, нахуй, это мелочь, пешки, блядь. Бірінші, блядь, аждаханы башын кесір үшін, блядь, хабировны сігірге керек, хотыны білен біргелештіріп. Шуларға в идеале, нужно, блядь, нужно слить информацию такую, чтобы этих пидорасов, блядь, где-то, нахуй, в хате, в общественной хате, или, блядь, в личной хате Хабирова, точно понять, где они, и в этот момент ёбнуть нахуй. Или, блядь, самодельную бомбу сделать, или, я не знаю, газовый баллон, или что. Или, блядь, нахуй, грубо говоря, блядь, сделать реальную атаку туда, блядь. Или, в конце до концов, назначить, блядь, сборы для беспилотников, для украинцев, чтобы они, блядь, получается, для нас именно пульнули именно по хабировским хатам, получается,
Но в этот момент вы должны точно сказать, что они будут находиться там. Само собой, его надо делать не утром, нахуй, не вечером, а именно ночью, когда суки залягут и успокоятся. В этот момент надо ебануть только размер доноса нужно сделать так, чтобы в хате бензин не будет же, да ведь? А значит, объем тротила должно быть так хватить, чтобы их нахуй там живых не осталось. Понимаете, смысл какой должен быть? Поэтому, туганлар, само собой, ихние хаты, наверное, сейчас обеспечены всякими сетками, нахуй, какими-то изба этого, да, эти волейбольные, нахуй, площадки, блядь, сетки понакрывали, наверное, ихние дома, блядь. Ну вот, обход этих сеток, нахуй, нужно сделать таким образом, чтобы, и, во-первых, дрон такой должен быть, я думаю, прихуярен, блядь, к той хуйне, или, я не знаю, какой-то надо дрон пустить туда, чтобы бомбы сами скидывали туда, блядь. Чтобы подъехал сверху и хуяс, бас, накидал вниз, нахуй. И вот такой дрон нужен, а не такой, который летит как самолет и просто ударяется, блядь. А нужно сверху, чтобы видеть, что творится внизу, блядь. И сверху вниз надо ёбнуть. И справа можно, блядь, заказать украинцам, а вот сверху еще отдельный дрон надо сделать, чтобы сверху вниз, нахуй, допустим, запустить в печную трубу там, допустим. Вот такая хуйня должна быть. Мощный удар, блядь. И, допустим, чтобы не ошибиться, по башкирскому дому, допустим, Хабирова, по частному дому Хабирова, по даче, хуяче. Короче, по всем адресатам, где он мог бы находиться. Малашу эшнешлерга керек. Они всякие машины взрывать нахуй нужно. Понимаете? Он машина взрывать иткеш, он кишисы, блин, взрывать итерга керек, нахуй. Понимаете? Смысл вот такой должен быть. А не просто машину сожгли, блядь. Понимаете? И плюс ты тут сам рискуешь. Вдруг камера есть там. Ну, сам рискуешь, понимаешь? Это там тебя видно, блин. А нужно делать все дронами, блядь, красиво. Ночью запускать дрон, блядь. Постараться какой-то бесшумный дрон создать, блядь, чтобы он бесшумный был, блядь. Летел, чтобы под каким-то углом, так скажем, чтобы... короче, там пару километров рядом остается до пункта назначения. Вот оттуда надо пускать всю эту тему, блядь. И в этот же момент съебываться оттуда. Все, короче, хитро сделать надо. Агент 007 именно, короче. Вот такая тема. Если вы хотите партизанские такие дела делать, игры играть. А так, взрывать, блядь, всяким юристам этим, блядь, кто это была, эта сука? Судье, блядь, это хуйня. Судьяны акчасы бар, машинасы белән ул кәмбәгәл булып калмый, ул акчасы бетмей, ярлыга әйләнмей. Это хуйня. Я вам скажу, это хуйня. Но шаг сам охуенный, блядь, нахуй. Ни у кого, наверное, такого духа не хватило бы. Шаг сам охуенный. Спора нет. Так, эксперт допустил появление штрафов за использование VPN в России. Нихуя себе. Странное поведение App Store, подчинявшегося российскому законодательству, подметили репортеры без границ. Недавно были удалены по требованию Роскомнадзора приложения ряда оппозиционных СМИ, а теперь App Store удаляет и VPN-приложения, объясняя соблюдение российских правил, необходимости иметь возможность предоставлять россиянам доступ к информации, если они не будут подчиняться, то их сервис забанят в РФ. Apple заявила, что удаляет VPN-сервисы и приложения с ряда СМИ в связи с требованием российского законодательства. Об этом сообщила международная НПО. Российские власти пока не придумали, как карать за использование VPN, пока наказание не предусмотрено. Найдут, блядь, скоро нахуй. На кол будут насаживать вас всех. Так. Да, вот здесь еще, блядь, услышал сегодня где-то. Этот Марат Хуснуллин, оказывается, Ташагин, блядь. В Мариуполе, блядь, там вся хуйня рулит, оказывается. Представляете? Там и Ахмат есть, и еще Марат Хуснуллин. Вот они как распределили территорию этих разъебанных украинских земель. Получается, татары-манкурты, вспоминая опять Кашапова, что типа вот эти татары потом им будут помогать, блядь. По его словам.
Как они будут помогать, нахуй? Как они будут помогать, блядь, в Москве, блядь? Которые сейчас в десна целуются, нахуй, с этим узким миром, блядь. Поэтому, туганлар, нам этот кашаповские связи, кашаповская хуитация нам не нужна. Порой удивлялся над Кашаповым, что, блядь, он ли топит, нахуй, за свободу Татарстана? Я поражался над ним, блядь. Поражался, блядь. Поэтому бізге Марат Хуснуллин нихуя бізге ярдам бермейді. И Набиуллина тоже нам ярдам бермейді. Вот это вы должны понимать. Также в этом же флаконе Фарида Курбангалеева такая же, нахуй. Поэтому, туганлар, нам нужно конкретно к этому придрачиваться уже. Значит, нужно, блядь, отличать людей, блядь. Различать, блядь. Кто с нами, кто манкурт, блин. Шунарга, туганлар, бізге собираться нужно самим, который реально топит под одну какую-то стратегию против Москвы и против манкуртов. А не так, что, блядь, можно и с манкуртами потом можно, оказывается, подружиться, блядь. Нихуя себе. Олар хазыр, блядь, рахатланып яшилер екен, а біз мында сегеніп, өзіміздің жизнімізді, блядь, рисковать етіп, Мәскеуге барабыз соғышырға. У Кутақ башлар шул Мәскеу ішінде яшап яталар. И потом мы их опять еще в команду возьмем. Вы что, ебанутые, нахуй? Татар дегашта, блядь, нахуй. Татарны бүтінісін бит, нахуй, нужно, блядь, отсеивать. Нихуя себе, блядь. Я просто вот этого момента не могу понять. Безнекелерден, блядь. Давайте тогда и Хабирова оставим. Башкортларга Хабирова оставим. И пусть, нахуй, радуются башкортлар. Да, давайте для Хабирова организуем такую хуйню. Разъебем Путина. Потому что он Хабирова тоже заебал, блядь. А то Назарова не хочет поставить, то, блядь, этого... Хуя, блядь, Бадранова не хочет поставить, блядь, Путин. Заебал Хабирова. И мы тут давайте поможем Хабирову, Путина ёбнем, а потом Хабиров будет Асад, нахуй, Башкортостанда. А имя, наш надзиратель будет. Давайте оставим, да, как Кадыров будет. Давайте и Кадырова оставим. Путина ёбнем, Кадырова оставим, Хабирова, Миниханова оставим. И мы поедем туда рабами. Заебись, да, мысль, блядь? О, с такой мыслью, я думаю, вам, блядь, я не знаю, в школу не ходить, нахуй. Так. Так, глава ЦИК Элла Памфилова бздит, надо объявить бойкот петардам и ни в коем случае их не покупать, потому что украинцы начали их начинили взрывчатками. Обратите внимание, они же буквально живут во вселенной сообщений из WhatsApp в стиле «отец знакомого работает в ФСБ». Блять, это же... Поэтому сейчас вообще, мне кажется, никакие петарды. Ну вообще тут наша гражданская ответственность вообще запретить везде. Давайте бойкот объявим всероссийский. Не покупайте. Я когда вижу, захожу там в большой магазине, стоит этот, ну вот, киоск и там торгует. Но это вообще просто полная безответственность. Не покупать, не использовать. Более того, сейчас они и этот сейчас задействовали канал. Просто сейчас я вам... Поэтому предупредите всех своих родственников. Ебанутые нахуй. Петарды вообще, петарды. Вообще, по жизни они приходили, нахуй, из Китая, блядь. Ебанутые, нахуй. Причем тут Украина, блядь, и Китай, блядь. До такой степени, блядь, маразм у этих, блядь, придурочных, блядь, сука, узкозадых, блядь, что, блядь, они даже не понимают, откуда заходит, что заходит у них, понимаете? Они не знают, блядь. Огромная, нахуй, пидорасия, дыра, блядь. Дыра, блядь, нахуй. Холоса Китайдан кире, любой товар кире, блядь. Холоса Казахстандан кире. Как будто, блядь, там нет окон и дверей, блядь. У них, что, блядь, не зайти, блядь. Странные такие, блядь, нахуй. Вот поражаюсь над людьми. Вот такие придурочные, нахуй. Вовсю, блядь, тоннами наркота заходит. А они про какие-то петарды, блядь. Ебанутые, суки. Тупорылые, блядь. Пол войны, нахуй, уже 3 года, блядь, нахуй, продают оружие, трин-трава, нахуй. Везде продается оружие, блядь, воруется оружие вагонами, нахуй, с этой ебучей войны, блядь. Они не понимают, нахуй. Еще, блядь, еще вся Россия заполнена оружием еще. Вот что интересное, блядь, нахуй. Туда-сюда петарды они говорят, блядь, нахуй. Странные вы какие-то, сука, блядь. До этого, бетинда, уже сколько... В течение вот этого года мы уже когда-то уже говорили об этом, что там 50 тысяч, блядь, калаш стоит нахуй.
100 тысяч, там еще что-то, снайперская винтовка. Это все продается нахуй. 3 копейки стоит нахуй. Особенно Кавказ. Вы думаете, что чеченцы просто так гуляют, туда-сюда тикток снимают? Вот они этими занимаются. Вот недавно же тоже вроде бы какой-то эфир говорили, что кто чем торгует, блядь. Месяц назад, грубо говоря. Мы же обсуждали уже об этом вроде бы. Кто торгует, что торгует, блядь. Все продают, блядь, нахуй. Особенно, кто там стоит. Стояли вот эти дагестанские какие-то имена, которые торгуют, блядь, нахуй. И, точнее, и людьми торгуют они, и этим торгуют, оружием. Туда-сюда, блядь, боеприпасы пиздятся, нахуй, которые приходят, блядь. Поэтому, блядь, вы ебанутые, нахуй, манкурты, и идете с одним, блядь, нахуй, этим рожком, блядь, нахуй, на этот, как это, мясные штурмы, блядь. С одним рожком идете. Потому что половина их них перепизжена, продана, и вам дают один рожок. И то не полный, нахуй, наверное. Сука, обгрызанный, блядь. Шулай. Это, мда, неудивительно, ничего, блядь. Дура. Старая маразматичная. Мужчина на машине въехал в военкомат и устроил поджог. В городе Хуй Хрустальный, блядь, Владимирской области вечером 25 декабря мужчина на автомобиле въехал в здание военкомата и затем поджег свой внедорожник. Об этом сообщил мэр города Алексей Соколов. По словам Соколова, водитель протаранил ворота и дверь главного входа военкомата. Его задержали, он дает показания. Мужчина заявил, что действовал по указанию неизвестных лиц, которые сообщили с ним по телефону. Мэр назвал водителя очередной жертвой украинских мошенников и призвал горожан быть внимательными к звонкам сообщений по заданным требованиям. Управление Следственного комитета во Владимирской области возбудило уголовное дело о преднамеренном повреждении чужого имущества. Случай Хуй Хрустальным стал одним из многих подобных инцидентов. Ранее издание Медиазон посчитало, что только 13-24 декабря россияне под влиянием телефонных машин совершили не менее 50 поджогов банков. Так, вот этого тоже. Давайте так, с другого фланга озвучим. Вот это тоже до хрена что-то стало. И это, я вам скажу, нихуя не украинцы это нахуй. Украинцы, ладно, эшебеткян как будто хуйней такой страдать. Это вот это, рязанский сахар. Рязанский сахар. Вот увидели, услышали это, подумайте, что это рязанский сахар. Вот и все. Они сами, блядь, из своих вытаскивают таких, блядь, долбоебов, блядь. Говорят, бабуля, сделаешь так, мы тебе там шоколадок купим, блядь. А этому долбоебу сказали, сожги свою машину, мы тебе новую купим. Вот и все. Все, вот и все. Вот даже тут не написано, что его посадили, что-то сделали, на СВО пойдет. Вы больше все, не услышите об этом больше. Хуй что с ним будет, блядь. Явно, блядь, ответ будет только один, блядь. Что, блядь, это украинцы. Просто изнутри это все делать, чтобы народ, он же, пидор, Путин сказал, движухи хочет. Вот он двигает народом, движуху делает. Дискотека нахуй путинская. Поэтому, как говорится, здесь наебка в глаза, блядь, аж, блядь, сука, бросается. Против кого в Сирии вытащили ИГИЛ, блядь. Вот этот момент тоже меня убил, нахуй. ИГИЛ запрещенная в РФ организация. Ой, блядь, вот порой... Сам, по сути, этот канал пидорастический, вот этот Алиф ТВ, блядь. Алиф ТВ вообще гондонский канал, по сути. Гондонский, почему? Потому что там одни манкурты, блядь, из пидорасии, нахуй, его ведут, блядь. Всякие вот эти, блядь. Хуй там один есть, блядь, вроде бы выступает. Сука, как его звали, блядь. Один татарин там есть, блядь, уебок. Блядь, как его зовут? Махмуд, что ли, или Мухтар, что ли, блядь, какой-то. Чёртый, блядь, один есть. Вот это вот из этой категории, блядь, это Алиф ТВ, блядь. Все вот эти, блядь, манкуртские муллы, короче, его ведут, короче. Этот Алиф ТВ, блядь, это... Но и то мы его смотрим, я смотрю его чисто почему, потому что, блядь, нахуй, оттуда выходят, блядь, вот какие-то новости про Сирию, там, Палестину и так далее, блядь. А вот порой, блядь, моменты такие, что, блядь, насчет ИГИЛа, блядь, что-то вытащили, и это, то, все, блядь, нахуй. Явно, блядь, вот это тот момент, который я же вам говорил, вроде бы я вспоминаю теперь это.
где этот сказал, Эрдоган, что, блядь, нахуй, мы ИГИЛ, типа, будем уничтожать, кто, блядь, в Сирии, туда-сюда. Наверное, вот это, блядь. Давайте зайдем, послушаем, блядь. Как только безопасность сионистского образования находится под угрозой, определенные игроки начинают использовать пресловутый ИГИЛ как страшилку. Свержение Башара Асада изменило расклад сил Сирийской республики. После прихода к власти в Дамаске происламских сил встал вопрос об освобождении северных территорий от курдских боевых формирований, Рабочей партии Курдистана и так называемых сирийских демократических сил, которые поддерживаются Соединенными Штатами. Эти подразделения считаются в Турции террористическими, поэтому Анкара требует очистить приграничную территорию, где фактически создано отдельное государство. Когда нависла угроза для Израиля и потеря контроля над этими территориями, вновь вытащили фактор ИГИЛ, про который почти все успели забыть. Напомним, что Израиль и Запад с помощью ИГИЛ остановили стремительное наступление оппозиционных группировок в 2014 году, а затем, позволив исламскому государству создать своего рода халифат на определенных территориях, использовав курдские подразделения, разгромили его силы. До сих пор на подконтрольных РПК и YPG территориях в заключении находятся 8 тысяч бывших членов ИГИЛ. И вот эти курдские подразделения, которые по своей идеологии выступают против ислама, вновь заявили о необходимости использования своего потенциала якобы под угрозой активизации ИГИЛ. Советник по национальной безопасности США Джейк Салливан заявил, что курды – это лучшие партнеры США в борьбе с этой организацией, и они опасаются того, что военная операция Турции против них может отвлечь их от этой задачи. Он подчеркнул, что цель Вашингтона – обеспечить постоянную поддержку курдским подразделениям, чтобы держать ИГИЛ под контролем. По его словам, курды нужны им еще для того, чтобы обеспечить охрану тюрем, в которых содержатся те самые 8 тысяч членов ИГИЛ. В этой связи возникает вопрос, почему нельзя передать контроль за этими тюрьмами и вообще над всеми территориями новым сирийским властям? Судя по вчерашнему заявлению президента Турции Реджепа Таyyипа Эрдогана, Анкара решительно настроена покончить со всеми группировками, не подконтрольными Дамаску. Эти преступники-сепаратисты либо сами попрощаются со своим оружием, либо будут похоронены вместе с ним на сирийской земле. Мы ликвидируем террористическую организацию, которая пытается построить стену крови между нами и нашими курдскими братьями. Видя решительность Турции, представители РПК и YPG обратились к Израилю за помощью в борьбе против поддерживаемой Анкарой сирийской национальной армии. Речь также шла об использовании авиации против протурецких сил. Генштабу Турции приказали сбивать израильскую авиацию, если Тель-Авив поддержит курдские силы в Сирии. Об этом сообщал Ени Шафак на русском, со ссылкой на «Голос Турции». Важно отметить, что против курдских подразделений в Сирии, которые по сути придерживаются антиисламской идеологии, выступают религиозные курды. Поэтому, говоря о курдах в целом, очень важно подчеркнуть эту грань. Что же касается ИГИЛ, то США, Израиль и курдские подразделения в очередной раз используют страшилку с этой организацией, с которой, казалось бы, уже разобрались. Эти силы вытащили карту с ИГИЛ, чтобы удержать за антитурецкими группировками приграничные территории, как своего рода плацдарм для давления как на Турцию, так и на новые сирийские власти. Хотите за короткий период времени стать всемирно известным специалистом по хиджаме? Вот, понимаете? Один раз я высказывался, что ИГИЛ это пидорасия, блядь. Создано пидорасией. Тут, получается, по вот этим словам, Алиф ТВ же, блядь, российский. Теперь они выкидывают такую хуйню, что, блядь, ИГИЛ это американский. Или европейский. Или вообще, нахуй, яхудский. Понимаете смысл какой, блядь? Вот, как говорится, неинформированных, как мы, людей ставят, блядь, какой-то тупик, нахуй, нас. ИГИЛ чей, блядь? Кому они, нахуй, служат? Поэтому только остается один только ответ, блядь. Это из той серии ассасинов. Это хуйню я, блядь, еще помню, в 2017 году, блядь, эта тема проигрывалась у нас в Германии. Тогда вопрос возникал у нас такой. И вот как раз-таки мы об этом в то время поднимали, помню, дискуссию, что именно вот эти ассасины, ебаные нахуй, выползли, блядь, в древности, блядь, как наемники, вот как Ми-6, вот такая хуйня, именно, блядь, из территории Сирии. Вот получается, значит, именно из той категории вот этих гондонов. Как вот это, забыл, блядь, ихние, блядь, нации, где написано? Нет, я писал, нет.
Блять, я забываю ихнюю нацию сраную, блять. Нет, забыл, я не помню. Ну, короче, из той категории, которая, блядь, асадовская нация, блядь, я забыл ихнюю нацию. Салям, татарлар, салям. Башкортостан, Татарстан. Вот, получается, блядь, что за нация была ихняя, блядь, сраная. Вот это асадовская нация, короче. Поняли вы? Нашел из этой категории, вот они выходили, блядь, я так понял, блядь, ассасины. Но они были, блядь, в то же время, блядь, сирийские, вылазили. Но работали эти ассасины, ну, раньше же короли были, на короля, так скажем, блядь, нахуй. Как эти, блядь, тут, допустим, подобие, блядь, во Франции или где, блядь, ну, подобие вот этих, блядь, хуев, блядь, вот этих, блядь, из фильма, блядь, мушкетеры, блядь, из этой категории, блядь, ну, кардинал, блядь, кардиналовские, нахуй, войска, подобие вот такая хуйня, блядь. Но вот эти ассасины были наемниками, получается, и вот этот ассасинскую тему делает ИГИЛ, понимаете? Вот я к чему, блядь, хочу донести. Вот я так думаю, потому что ассасины они были. Где они? Куда они делись, нахуй? Не можем найти. Вот они, нахуй. Только в новоиспеченном облике 21 века. ИГИЛ. Потому что ассасины также себя вели. Ассасины были такие же наемники, которым, блядь, показывали гурьев, нахуй, всяких, блядь, голых, нахуй, баб, нахуй, там, под наркотой, блядь. И они просто шли потом, делали дела, нахуй. Вот и все. Там смертники бывают, не смертники. Разные, короче, на какое задание идут. И вот они, блядь, шли, блядь, под разные, нахуй, правительства и работали. Того убирали, этого убирали, нахуй. Вот так вот. Это вот в те времена, блядь, там, во время еще недоцивилизации, нахуй, так скажем, блядь. Во время королей, когда они еще, блядь, срали, нахуй, под занавеской там у себя. В королевстве, нахуй. Где туалетов еще не было. С душем и ванной, блядь. Вот так вот, примерно в те времена. Так, Тулонар, давайте теперь, что тут происходит. По Кушта-Байраму побольше пройдемся теперь по мировому темы. Так. Проход через пролив Босфор временно прекращен в обоих направлениях. Причина — поломка танкера Корделия Мун, следующего в Новороссийск. Танкер находится под панамским флагом и следовал из турецкого города Ялова. Корыто из теневого флота РФ не несут ничего хорошего. Понятно, блядь, нахуй. Рухлить, нахуй. Гнилая рухлить, блядь. Внизу что-то там красное, блядь. Сверху синее такое, блядь. Корыто, корыто. Огромное корыто, блядь. Пиздец. Пролив Босфор. Вот насчет проливов. Возвращаясь опять в Башкортостанга бізге. Вот именно вот эту водную артерию нам нужно будет тоже расширить. Как вот здесь вот, я же вам показываю иногда, туда-сюда езжу, канал есть. Тут тоже вот такой канал есть. Вот в Германии тоже было так. Короче, заходит корабль, и он поднимается на ступеньками, под ступеньками. Поднимается вода, потом закрывается, дальше переливается, опять. И вот так по ступенькам ты идешь вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, это очень тяжело. Но это городская система. Ну, здесь один раз только есть такой, один только выход есть такой вроде бы. Ну, я не вижу, когда это делается вообще, блядь. Итог какой? Что я хочу сказать? Короче, вот сверху, со стороны океана, Новой Земли,
когда мы заберем все эти Коми, все это, все земли, когда заберем, Ненецию и так далее, мы должны будем вырыть правильный канал. Именно канал он должен быть, отдельный канал должен быть. Чем шире, тем лучше, я думаю. Можно будет и кораблями хуйней маяться, но главное нам вода. Оттуда интересует вода. Вода, которая пройдет в Казахстан. В Казахстан, которая может быть по приходу воды в Казахстан, везде, если вода пойдет по пустыням, вот если видите, вот как раз таки сейчас вам явно показывает везде, наверное, насмотрелись, Актау. Актауна күрдігіз одни какие-то верблюжьи колючки растут. Нихуя ничего-то там нету. Тошковый жир, блядь. Цемент, блядь. И вот, прикиньте. Если туда, я думаю, всяко там в каких-то веках, блядь, вода была там. Всяко, блядь. Потому что откуда там пустыня? Вода была там, блядь, везде. И вот, прикиньте, вот туда, если запустить воду, я думаю, какие-то оазисы появятся. И будет как-то веселее жить, понимаете? Вот самое интересное, блядь, структура земли, этот как-то, да, ну, суша, не суша, блядь, зелень, пелень, какие-то животные, рыбы появятся, блядь, ну, как-то веселее станет, блядь, я думаю. Мы вот шу каналны мы должны будем создать, а это пидорасия, мы его не сможем сделать, если везде будет окружать нас пидорасия, поэтому максимально, блядь, уничтожить до Московского кольца, блядь, нахуй. 108 километров, грубо говоря, это должно быть вот это уебищное, это московское болото, блядь. Дальше все должно быть наше. Регионы, вот эти все должны перейти под независимость каждого региона. Там Эрзя, Мокша, всех-всех-всех. И вот таким образом мы должны будем спустить, можно с Башкортостана, можно с Камы, с Татарстана, эти проходы, водяные проходы. Главное, чтобы эта вся вода проходила через нас, чтобы мы за него могли отвечать, защищать в первую очередь, никто, чтобы мозга не ебал. И таким образом эта вода, если в Казахстан попадет оттуда, да, она же как бы, может быть, будет и морская перемешанная. Хуй поймешь, что за мы воду будем тащить оттуда. И главное, можно будет сделать из него-то и как раз-таки вот эти всякие, если им нужны будут, сами они решат, сами, без ебучей Москвы, электростанции и так далее. В Узбекистане то же самое. Вода вроде проблемная, там постоянно у них, блядь, какой-то сыр-бор с Таджикистаном. Постоянно хуйня какая-то у них с Таджикистаном. Вот им тоже можно будет пропустить эту воду до конца, как я всегда говорю, до Афганистана. Вот таким образом можно будет обеспечить водную артерию, и тем самым этот канал в идеале, я думаю, не просто должен быть выкопан, блядь. Ну, конечно, если бы на туда потратить денег еще, можно было бы бетонировать, чтобы вода туда-сюда не уходила, блядь. Забетонировать и смотреть именно электронными подъемами, вот как здесь электрические эти дамбы, электрические, захотят поднимать, захотят спускают, на этих стоят, как это называется, на поршнях, блядь, ну, как на машине, на амортизаторах, на огромных амортизаторах стоят такие бетонные железные плиты, которые в любой момент могут они открывать шлюз, закрывать шлюз, потому что это хуйня здесь, понимаете, потому что огромная электросеть еще стоит у них тут. Вот, электростанция есть огромная для этого города, я так понял. Шонарга, я думаю, что это возможно только при независимости Башкортостана с Татарстаном. Поэтому нам всякие проходы через пролив Босфор, Хуёсфор там перекрыли, там нельзя, тут нельзя, нам это уже будет поебать. Мы войдем в огромный океанный мир, который, блядь, держит это пидорасия и не дает никому нахуй использовать. Как говорится, собака на сене, блядь, и сама не жрет нахуй, и не дает. Как видели до этого, помните, рыба, блядь, да, ведь бабушки воюют за рыбу. Вроде, блядь, все моря нахуй окружены эти пидорасии, блядь, а у них рыбы нету в пидорасии. Удивительно, блядь. Российский газовоз за 4 месяца обогнул полмира, но так и не нашел покупателя. Блумберг. Вот вам, блядь, газовоз, блядь. Чё, сжиженный газ заебенили?
Вот, как раз выползли, они как раз вот показывают, если это не пиздит эта карта, как раз вот из Новой Земли, понимаете, вот из Новой Земли вверх Мурманска, оттуда стартанул этот ебаный газовоз, блядь, и дошел до Сахалина. И никто ничего не купил, блядь, понимаете? И вот тут таки, чтобы не обгонять, нахуй, не обгнуть, блядь, ниже уже, блядь, нахуй, Бразилии, они вот именно вот здесь проходят почему-то через... точнее, низ Африки не обгонять, перепутал я, проходят через Босфор вот этот вроде бы, как раз таки через вот этот Босфор, само собой, и через Саудию, блядь, они прошли, вот, по карте так показывается. Шунарданцы, понимаете, что с пидорасией даже пункты, где тебе нужно куда-то туда-сюда ходить, они перекрыты, потому что, блядь, нахуй, сука, блядь, нахуй, туда нельзя россиянам, сюда нельзя россиянам. А нам похуй будет, нам... Да и по идее нам нахуй куда-то что-то надо будет продавать, блядь. Біз Башқұртстан белән Татарстанны үзен безгә җитәрлек әйберебезне кемгә сатырга табарбыз. Проблема юк. И в Европу можем загонять, и Казахстан, и Узбекистан. Всех мы будем обеспечивать, если у нас что-то будет у самих. Так, танкер «Пионер» был замечен на спутниковых снимках, когда он забирал свою первую партию с завода Arctic NLG-2 в начале августа. Затем танкер провел более 4 месяцев в поиске клиента, готового обойти ограничения США. В итоге судно было вынуждено уйти на стоянку к плавучему хранилищу на Камчатке. Ну, вот видите, на Камчатку он доперся, блядь. Судно завод Arctic SPG-2 и само хранилище находится под санкциями США. Видите как? Добавок, видите, санкции я говорил, что делает продажу груза крайне затруднительной. Само собой, шунага тугалар, безде ондай хуйня, само собой у нас не будет, блядь, присутствовать, у нас не будет этой проблемы, потому что у нас будет открытые торговля, открытые продажи, и санкции, хуянцы нам как бы ни почем будет, нам похуй вообще будет на все. Так. Отец жены Башара Асада сообщает, что его дочь Асма при смерти. Асма умирает. Московские врачи добили ее. Какое неожиданное совпадение. Недавно Асма заявила, что собирается развестись с Башаром Асадом, и тут такое. Судя по всему, тут постарались не только кремлевские врачи, но и тихий, скромный сирийский окулист. Нихуя себе. Решили, короче, ее закопать нахуй. Вот и все. Захотела в Англию? Ну давай нахуй, умирай, блядь. Так. Так, вот здесь. Так, все тут про самолеты, я уже говорил, уже 1000 раз неохота говорить про это уже. Так, в Свердловской области разгорается предновогодний скандал. В КПРФ назвали провокацией инициативу властей Ирбита нарядить Дедом Морозом памятник Ленину. Чиновники Ирбита, что в Свердловской области, не остановились на Ленине и нарядили Снегурочкой памятник Екатерине II. Снегурочка прям как Афро-Белоснежка. Сука, блядь, еще, блядь, сшить надо такую хуйню, блядь. Нихуя себе, нахуй, блядь. Екатерина, блядь, нахуй. Ебучая, сука. И тут этот хуй, блядь, Дед Мороз, блядь, Ленин. Понимаете, блядь, бабаларда бар, блядь. Ленин баба, блядь, может быть, и сразу для них может становиться и этим, блядь, нахуй. Дед Морозом, а Екатерина становится Снегурочкой. Заебись, нахуй, блядь, нахуй. Заебись, блядь.
Потом они говорят, блядь, что-то нахуй тут какие-то эти, блядь, голубые, блядь, лесбиянки, блядь. А вы-то, суки, кто? Наряжаете Ленина, блядь, сука, хуй поймешь, Дед Морозом, блядь, Екатерину Снегурочкой. Ебанутые, нахуй. Тут не то, что трансвеститы, нахуй, вы тут какие-то металлистические сексуальные маньяки, нахуй, блядь. Нас по статуям, нахуй. Маньяки по статуям, блядь. Садо-мазо, блядь, отдыхает. Мы уже достигли точки невозврата. Глава Якутии объяснил отмену прямых выборов мэра Якутска войной с Западом. Долбоебизм, блядь. На утренник сказали прийти в костюмах разбойников. Утренник в детском саду. Нихуя себе. Мальчик пришел в ДПСный ГИБДДшный, нахуй, разбойник. А другой мальчик или девочка, блядь, как пират, блядь, одеты, блядь. Пират, блядь. Пираты. Но самое главное, ДПСник, нахуй. В костюмах разбойников. Ну да, ДПСники, разбойники, те еще нахуй, блядь. Пиздец, нахуй. Патруль, нахуй. 21 века, блядь. В России подожгли мусульманский молельный дом. Началось опять, блядь. Вот брояли утканы yok, блядь. Бірке Башкортостанда янганы бит инде. В ночь с 24 по 25 декабря подожгли мусульманский центр Нур в российском Серпухове. Теперь до Серпухова дошли. Ну заебись, заебись. Об этом всякое еще украинцы будут. Украинцы. Потому что он же ближе, блядь, к Воронежу, хуй догонежу. Скажут, не-не-не, это украинский дрон, блядь. А об этом информирует инсайдер. Ответственность за поджог взяла на себя некая автономная боевая группа, запрещенная в России, неонацистское движение НСВП Греф. На распространенном видео с моментом коктейля Молотова. Ранее от имени этой ячейки уже был совершен поджог машины с наклейкой с арабской вязью в Серпухове, а также 3 нападения на людей с сигналом охотника, напоминает издание. Полиция выезжала на место инцидента и просматривала камеры видеонаблюдения. На них запечатлены 2 молодых людей, которые перелезали через забор центра. На одном из них была шапка Санта-Клауса. Пиздец, нахуй, блядь. Побольше молчите, мусульмане, блядь. Надевайте, нахуй, себе медали, вот эти крестоносцев, нахуй. Медали с крестами, нахуй. И в жопу тоже вам пусть сделают такой, этот, самотык, медаль самотык, нахуй. От Кадырова, от Путина, от Миниханова и этого, и ебаного Хабирова, блядь. Медаль самотык, нахуй. Накол называется, блядь. Пусть вот такой. На колбусь у вас с медалью насажают, нахуй. Подарят вам, блядь, такие медали. Так, президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган поздравил Михаила Кавилашвили с избранием на пост президента Грузии. Кавилашвили. Хуй его, блядь, нахуй. Нахуй его поздравлять. Я порой, блядь, Эрдоган, я же говорю, Эрдоган ебанутый, нахуй. Это ебанутый, нахуй. Нахуя он поздравил президента, блядь, Грузии, блядь, который, блядь, поставлен, блядь, московским, блядь, нахуй, ебланизмом. Что я не понял, блядь, нахуй. Эрдоган, да, у него уже все, бзик, нахуй, пошел, блядь. Конкретный, нахуй. Так, башкұртлығынан ұялу атайындың битіне тілінден ұялу әсәйіннің битіне түкіру менен бір. Рәсул деген кімдір? Понятно. Так. Так. В Балтийском море оборвался подводный электрокабель между Финляндией и Эстонией. Во второй половине дня линии электропередачи
Estlink-2 между Финляндией и Эстонией отключались, заявил премьер-министр Финляндии Петери Орпо. Подача электроэнергии между Финляндией и Эстонией через соединение Estlink-2 прекращена, пишет Эле. Подводный кабель имеет пропускную способность 650 мегаваттов. Полиция Финляндии опубликовала фотографию танкера Eagle-S из теневого флота России, который, возможно, причастен к повреждению подводных коммуникаций в Балтийском море. Танкер, блядь. Нихуя себе, блядь. И чё, блядь, их не танкер, нахуй, может задеть, что ли? Явно с танкера, нахуй, блядь, эти суки, блядь, водолазы лазили, блядь, обрывали, взрывали, обрывали. Ну, заебись, заебись, нахуй. Гондоны, блядь. Ну, вот видите, лезут, блядь, диверсия, блядь. Вот так. А вы побольше молчите, европейцы. Основание 6-й соборной мечети Уфа, начала 20 века. Из дерева строят, да. Бабайлар. Как говорилось недавно, откуда эта ебаная соборная мечеть вышла? Это, оказывается, Екатерина Пидораска сделала, блядь, нахуй такую хуйню, чтобы, блядь, контролировать, блядь, все мечети и мусульман Башкортостана, особенно и Татарстана, чтобы они, блядь, не выебывались, и им сделали вот эту, блядь, мечеть, такую, блядь, соборную. Именно, как еще его называют вроде, Магометанская мечеть, блядь. Вот такой хрень, блядь, это от этой пидораски Екатерины, нахуй, осталось еще, оказывается. С тех времен, блядь, эти узкожопые вот этим и, получается, нас давят, блядь. Получается, мы изначально, оказывается, даже, тут не коммунизм причем, блядь, изначально уже, блядь, во время ебучей Екатерины, нахуй, это все шло. Получается, мы с древля, блядь, не можем нормально, как говорится, вести свой мусульманский образ жизни. И нахрен нам это все нужно? Нахрена нам таких хозяева, которые нам запрещают это не делай, это не делай. Что они наши, блядь? Папа с мамой, что ли? Нам запрещать? На нашей земле. На нашей собственной Башкортостан, Татарстан жерінде бізге, блядь, нужно слушаться, блядь, Москву, блядь. Уму непостижимые вещи, блядь. Вообще, блядь. Как? Аллах Тәаләмне құлақ салмастан біз орыстарны құлақ салырға тиішіміз екен. Бұл нендей іш енді бұл? Это пиздец манкурство, блядь. Это Екатерина, блядь, сука, когда была, блядь? В каких годах, блядь, пидораска была? А ислам когда пришел? Это что за хрень, блядь? Поэтому, тугандар, мы в полнейшей, как говорится, заблуждающей, так скажем, блядь, жизненной позиции в данный момент. Так, Верховный суд Башкирии оставил Локаченко в СИЗО. Верховный суд Башкирии 26 декабря принял решение оставить без изменений с постановления Советского районного суда Уфы наследные меры пересечения для 20-летнего депутата Государственной собрания РБ Алексея Локаченко позывной Радий. Блядь, этому, вот ему 29 даже не дашь этому, блядь. Думаешь, взрослый мужик, блядь. Я хуею. Что за нахуй люди такие старые выглядят, блядь. В чем дело? Следствие утверждает, что Локаченко, имеющий опыт посещения зоны СВО, предложил Уфимке с уголовным делом способ разрулить ситуацию. Стоимость вопроса 10 миллионов рублей. Какой был план? Идея, по версии следствия, была просто заключить фиктивный контракт с экс-адвокатом Эльвирой Фаткулиной, обвиняемой в отмывании более 100 миллионов рублей. Контракт якобы предусматривал прохождение службы в добровольческом формировании Минобороны, по завершению которой, как считалось, она могла бы избежать уголовной ответственности. Что дальше? Теперь Локаченко предстоит встретить Новый год в СИЗО, а следствие разбирается, где тут правда, а где вымысел. А у нас вопрос, кто следующий в Башкирии решит спасать репутацию к фиктивным контрактам? Блядь, мен бит айтып тұрам, бұл халық туймас халық екен, блядь, туймайлар ақшаға, блядь, мен білмеймін.
сука, пиздец, столько, блядь, нахуй проблем, и все проблемы только из-за денег. Вот так выходишь, в оконцовке хуяс, опять это проблема денег, блядь. Опять этот Башкортостан. Просто я считаю, что ненасытность этих людей, я думаю, мы в первую очередь должны отбить, наверное, только одним методом. Создать, получается, жесткие такие противокоррупционные методы, чтобы этот народ утихомирить, потому что был рвач халакны, допустим, как и бешеные собаки, да, примерно. Мы, получается, приходим, создаем какую-то правильную атмосферу жизни Башкортостана, Татарстана. И тут бешеные собаки еще будут оставаться среди нас. И они же будут тем же заниматься. Вы что думаете, допустим, мы будем ГИБДД, допустим, выставлять, допустим, где-нибудь по Башкортостану и Татарстану, и потом им скажем, взятки не брать и не давать. Құлақыңыз ишітсін нахуй. А будет по попе нахуй. Қойыш, блядь, сігәбі. Примерно так, что ли, будет? Нихуя. Поэтому bizda конституция, само собой, будет новая. И конкретно там нужно будет описать насчет этого момента. Если кто-то по коррупции предложит или возьмет туда-сюда, короче, везде, само собой, где-то что-то проскользнет, вот эта хуйня, все, электен киши, менты, да, и пострадавшие, да, не пострадавшие, да, наоборот, предложившие, да, все должны, как говорится, я думаю, для начала, для зачистки Башкортостана, Татарстана нужно расстрел. Сразу расстрел на месте, блядь. Допустим, хуяс кто-то намекнул, предложил, расстрел. А эти конституции мы должны будем обязательно размножить миллионкратно, раздать в каждый дом. Новая конституция Башкортостана. Дип хар җиргә менә Құранны да шулай таратып чыгарга кирәк. Башкорт татар телендә Құран и янына конституция. Құран, конституция. И вот таким образом, само собой, ПДД дороги, туда-сюда, это все должны раздать мы бесплатно. Покупать их конституцию не надо, их продавать не надо. Раздать надо всем. Не дай Аллах, они их сожгут, выкинут. Пизда, блядь. Вот это их не будет задача. Само собой, и в электронном виде его размножить надо будет, чтобы они могли и дома перекачать, смотреть. И все. И их задача будет прочитать их, выучить конституцию и не косячить. Если, не дай Аллах, какая-то из сторон, блядь, или пассажир, или мент, короче, накосячит, расстрел. Расстрел, блядь, прям жестко и все. Сиганеп турга тугуль, нахуй. Пока мы не расформируем вот это все, этот бардак, блядь, только расстрел воргатыш. Только потом мы сможем приучить их более другим каким-то законам. Потом можно будет этот расстрел там на посадку перенести, блядь, на потом. Но в течение 50 лет должно быть расстрел. Потому что в первую очередь это будет еще плюс избавление от манкуртов. Потому что безга манкуртлар надо или кубайяна кирягюк, потому что они нахуй не нужны. Поэтому, исходя от этого, зачистка манкуртов будет официальная. Допустим, кто-то хуяс, где-то кому-то что-то предложил, где-нибудь там ехал, нарушил правила дорожного движения, все, пиши пропал. Он начинает предлагать нахуй лишение прав или что-то в этом роде. Он начинает предлагать этому менту, блядь, столько-то. Мент берет. Все, они попадают оба. И оба под расстрел должны попасть. Понимаете, вот такая хуйня должна работать. Особисты, хуеписты, нахуй, как их называют, блядь, над ними тоже должен быть контроль. Над вот этим ПДДшниками, ГИБДДшниками, нахуй, должен будет быть мощный контроль, который приведет и к ихнему распорядку, так скажем, чтобы они правильно работали. Нашла? Хоть и тут обольщаться нельзя, теге, мына біз хазыр яңаны Башкортстанны құрабыз, Башкортстан яңалык була да, и все будут как по струнке смирно. Нихуя!
Это зараженный народ, блядь. 500 лет он в рабстве, блядь. Их мы не сможем, блядь, резко за один день, блядь, сделать ровными, блядь, не коррупционными, блядь. Они будут, нахуй, 50-100 лет коррупционщиками. Еще. И поэтому, безге, этот закон нужно будет обязательно, блядь, пересмотреть именно под расстрел, нахуй. Другого не должно быть варианта. Так, робопса поставили на колеса. Unit 3 Robotics показала колесную версию своей модели четвероногого робота Go2. Робот может взбираться на высокие уступы, ездить по лестницам и балансировать на передних колесах. Что за хуйня? Ну да, робот может по всякой хуйне ездить, блядь, прыгает, что только не делает, нахуй. Ничего не ломается, да, получается. И по воде хуярит, едет по воде. Ну, интересная вещь, интересная вещь. Интересная вещь, и как бы он может на себе перетаскивать людей. Очень удобная вещь, очень удобная вещь. Для спасателя особенно очень удобная вещь, чтобы кишекермей. Был робот на картофеле, допустим, и этот робот может под всякими завалами туда-сюда дойти, человека взять и вынести как-то, да, человек, чтобы мог забраться туда и все. Но вот вместо двух колес к нему, наверное, еще надо приделать какие-то, я не знаю, даже с этажа прыгает, нихуя ничего не происходит. Колеса мощные. Сверху вот как раз он везет, блядь, 3 баллона, короче. Нормально идет, нормально. Ага, вот человек уже едет. Вот человека тоже может он тащить спокойно. Так, нужно, короче, сделать, получается, до ума довести. Я думаю, такая хуйня должно быть, наверное. Должны быть, наверное, еще вместо 4 этих колес ног, да, ведь, так скажем, собака бетена была. Наверное. Или вместе с ним должен ходить, наверное, какой-нибудь робот, допустим, да, ведь, который может из-под завалов подымать, понимаете, и вытаскивать людей. Вот это было бы вообще идеально, короче. Чтобы, получается, спасатели, пожарники, это тоже как бы не могли пострадать, а выпустить как бы робота, как бы запустить. Ну, идея хорошая. Так, что за хуйня, блядь? Так. В российских вузах станет больше студентов-таджиков. Путин заявил о готовности увеличить квоту, которая сейчас составляет около 1000 мест. Это уже самый высокий показатель среди всех иностранных специалистов-студентов. 1000 мест, блядь. Что за 1000 мест? В каждом вузе по 1000 человек, что ли, таджиков? Что-то я не могу понять. Вот этот момент тоже я нихуя не могу понять. Почему таджики едут учиться в российские вузы? Вот этого я нихуя не могу понять, блядь. Блядь, Таджикистан, узында нет, что ли, университетов, блядь? До такой степени тупорылые, что ли, нахуй? Сделать университет, блядь? Вот этого я не могу понять. Поэтому мы вот эту тему, нахуй, тоже должны, блядь, решить, блядь, нахуй. Чтобы, само собой, блядь, после развала пидорасии, нахуй, вот эти все студенты по съебкам куда-то уйдут, нахуй.
Это все куда-то испарится, потому что, блядь, нахуй, явно, блядь, Москвы не будет, нахуй, другого чего-то не будет, другие, все по-другому будет. Ну да, внутри Башкортостана и Татарстана оно может, да, быть таким образом, что останется, оно не будет как бы затрагиваться ничего. Ну, блядь, нахуй, так скажем, блядь, в других регионах это будет плачевно. Допустим, блядь, Екатеринбург, нахуй. Екатеринбурга нахуй не будет, блядь. Этого слова даже не должно быть, нахуй. Слова, блядь, города, блядь. Челябинска тоже не будет, нахуй. Слово Челябинск тоже мы уничтожим, нахуй. Тоже не будет, нахуй. Какой там, нахуй, вузы, блядь. Вузы автоматом, нахуй. Если даже они будут на территории близ Башкортостана, блядь, они автоматом станут, нахуй. Башкорт тілінде, хам татар тілінде. Все. Онда бір кім сігініп орысша сөйлешіп жүрмей. Бірінде орыс китап болмайшақ онда, блядь, нахуй. Бірінде орыс история болмайшақ, нахуй. Орысша образование болмайшақ. Вот этому всему мы должны будем, как говорится, подготовить людей. Поэтому я считаю, что, блядь, я думаю, этим таджикам, блядь, людям, которые едут пахать, думаешь, да, я думаю, я им говорю, блядь, пахать не езжайте. Тут ведь еще, блядь, одна часть уёбков есть, которые, блядь, учиться еще приезжают, блядь, ёб твою мать, нахуй. А еще вспоминая, блядь, как учиться, нахуй, эти же, блядь, пол Узбекистана, ментов, нахуй, учатся в Петербурге, блядь, со времен Каримова, нахуй. Все менты, выпалшие из этой Азии, нахуй, все же, блядь, нахуй, в Питере, нахуй, как пидоры учатся, блядь. Это же все, нахуй, красножопые гондоны там, блядь. То и в том же Узбекистане, Кыргызстане, Таджикистане, Казахстане не могу сказать, но явно тоже, блядь, в Питере учатся там тоже, блядь. Вот, понимаете? Откуда эти все, блядь, гестаповские, нахуй, варианты ментов ихние, блядь. Сбривайте бороды, нахуй. Пятагиндағы жүнінді қырып шығар, нахуй. Еще, наверное, говорят. Шунарға обязательно мы, как говорится, должны будем насчет этого, блядь, сделать, как говорится, правильную систему. У нас не будет, нахуй, вот этого узкого университета и так далее, блядь. Нам это нахуй не нужно. Шулай. Так, якутскому шаману Александру Габышеву, который хотел изгнать Владимира Путина, смягчили условия принудительного лечения. Уссурийский районный суд изменил условия лечения Александра Габышева. Из психбольницы специализированного типа его переведут в стационар общего типа. При этом пока что непонятно, где именно будет находиться учреждение, которое направит шамана. Единственное объяснение тому, что его до сих пор держат в заперти, это то, что наше государство на самом деле боится его церемонии на Красной площади. Врачи уже давно решили, что он здоров, сказал Билд, адвокат Габышева Алексей Прянишников. Шаман Александр Габышев получил известность в 2019 году, тогда как он объявил, что пойдет в Москву из Якутии для того, чтобы изгнать Владимира Путина. В сентябре того же года против Габышева, который действительно шел по направлению в Москве, возбудили уголовное дело по статье о призывах к экстремизму. В 2021 году Габышева признали невменяемым, после чего отправили на принудительное психологическое лечение. Да, в натуре чувак, блядь, он оделся, да, и пошел, блядь. Пиздец. И с тех пор сидит. Охуеть, да? Охуеть. Да. Надо фоткаться давай. Какие-то бара оравушкой. Да уж, блядь. У каждого своя, как это, миссия, блин. В сентябре 2024 года в селе Халилово Абзелилского района некоторые ненавистники башкирского народа сожгли деревянную мечеть, оставив местных жителей на некоторое время без мечети. Уже в декабре мечеть была почти полностью достроена. Вместо деревянного здания теперь новое здание, которое уже не получится сжечь. Новая и красивая мечеть станет украшением башкирского села, побудив все больше людей изучать религию ислам. А лучше бы изучать критическое мышление и логику с экономикой. Может, тогда было бы меньше мальчиков в трусиках, бегущих в военкоматы, теряя тапки. Написал кто-то комментарий.
Ну да, здесь горела деревянная мечеть, а здесь сейчас стоит из пеноблоков, короче, мечеть. Чуть поменьше, но как бы из пеноблоков. Ну, если захотят, и это тоже сожгут нахуй. Крышу, окна могут сжечь нахуй. Смотрю, пластиковые, это все хуйня. Самое главное, Башкортостанда зур ошибка бар еще. Когда мечеть сжигается, безнен холок, блядь, машина сжигать это берет, да, ведь как вы сейчас видите, да, ведь. А нужно именно не машины сжигать, если уж на то пошло, когда мечеть сжигается. Сжигать церкви. Церкви сжигайте. Отворот, поворот должен быть бумеранг этот одинаковый. Не меньше, понимаете? Машина тугель. Мәчет монда яна, Алланы йорты яна. Значит, церковьларны яндырыгыз. Даже яндырыга түгел, шортлатыгыз церковьларны. Шортлатыгыз, аны яндырып булмай, таштан булганда инде ул. Шортлатыгыз полностью. Җимерегез нахуй. Вот это будет идеальная работа. Баш на баш. Хурматли башкиртар, дорогие друзья, на Reddit открылось сообщество для изучения башкирского языка. Как вы знаете, наш язык сейчас претерпевает трудности в распространении и изучении. В свете этого было принято решение об открытии этого сообщества. Я думаю, что каждый из нас может внести свой вклад в распространение и изучение нашего языка. Присоединяйтесь к сообществу Learn Bashkir и помогите самим себе и другим изучать башкирский язык. Так что давайте башкирт телен ятлый башлагыз. Туганлар, житті ату геройге. Так, сейчас, секунд. Что-то я не понял. Так, получается, нәрсекейді телеграмда кеші бар ма? Мен алмаймын телеграмда. Так. Просто этот 7% қалды. Сейчас я посмотрел с другого телеграмма. И кеші утрам, да. Я как понял. Тогда я пока его не буду вырубать. Воткну этот на зарядку тогда. Просто этот. В ТикТок мен шыққаным жоқ. И ТикТокта неудобно, потому что, блядь, каждые 10 минут надо, блядь, загружать, а прямой эфир вести в ТикТоке вообще геморрой. Онда подавно кеші yok, блядь. Онда вообще мимолетные люди сидят, которые просто листают, наверное, вот хуйней маются. Вот такие вот люди там. А то, что болеют за нас, они сидят, которые именно смотрят ролики маленькие. Для них надо ролики создавать. Так, микрорайон Черниковка, город Уфы, вот такими надписями оценили прошедший 5-й Всемирный Курултай Башкир. На стенах домов написано «Бүті башқұрттар құрылтайы маңқұрттар». Бүті башқұрттар құрылтайы маңқұрттар. Кімдір yazған? İBG dünya başkırtları bütün dünya başkırtları что-то ну понятно. Ну это наверное из той категории Габасов, наверное, кого-то опять попросил. Мне же пацаны говорили то, что этот Габасов просит молодых пацанов, чтобы они писали всякую хуйню, блядь, где-то там, что-то выходили, что-то писали, блядь. Хуйней маялись, короче. Поэтому, как говорится, я не активист такого, блядь. Писали, блядь. Писать, это детский лепет, нахуй. Она, Хабиров на үйінгіна барбар, шартлатағыз, вот эта тема, нахуй. Писать это будут расызма, нахуй. Хуйней мается, краска бітірі, блядь. Так.
Так, Россия-1 зацензурила флаги РИ с ликом Христа участников СВО в оккупированном Луганске. Государственный российский телеканал снял репортаж в районе оккупированного РФ Луганска по выступлению ансамбля «Песни и пляски» для участников войны в Украине. Журналисты по непонятной причине скрыли висящие на стенах флаги Российской империи, на одном из которых был изображен Иисус Христос. Рядом с флагом Российской империи висело знамя СССР. Его цензурировать не стали. Понятно, блядь, как это. Да ну нахуй. Так. Смотрели. Хабиров долбоеб, что там бунда? Хотынларга какие-то шашка дарит там, диплом дарит там, что он дарит он? Что написано? Блять. Достоинство, откровенность, мужество. Пизду, блядь. Женщинам что-то дарит, блядь, Хабиров. Нахуй, блядь. Понятно. Так, главная вещь про СССР, которую понял я за время многолетних исследований, и речь сейчас пойдет не про тоталитаризм и пропаганду, это и так все понятно. Каждый трудящийся в СССР платил со своей зарплаты примерно 90% скрытых налогов. Это хорошо заметно потому, насколько дорого в СССР стоили обычные вещи. Женские сапоги стоили почти месячную зарплату, телевизор 4 зарплаты, автомобиль 60. На эти 90% скрытых налогов создавалось все бесплатное. Чем так любят кичиться фанаты СССР? Именно так устроен любой социализм. Любой совок, он отберет ваши деньги, будет подкармливать подачками и заставлять любить великое государство трудящихся, которым все бесплатно. Вот смотрите, а здесь вот так, короче. Вот по идее здесь такая же хуйня, я думаю. Вот мы же говорим, короче, про бесплатную еду. Давайте вот сравним вот с такой тематикой. Короче говоря, как мне объяснили где-то когда-то, допустим, ты имеешь магазин, допустим, пятерочка, ну у вас пятерочка, да, развита, допустим, пятерочке выходит вот эти просрочка, которую бабушки собирают на мусорке у вас. Эту просрочку заранее, ну оно как бы, просрочка должна быть такая у них, в неделю вперед. Или там в 5 дней вперед. Ну, потолок 1-2 дня вперед. Такая просрочка должна быть примерно. Допустим, начиная от хлеба, заканчивая молока. И примерно вот такая просрочка. И вот эту просрочку ты отдаешь вот этим собирателям, социальным собирателям. У них есть свои машины, они приезжают по заявкам, кто куда позовет. Приезжайте к нам, допустим. Ты едешь в какую-то пятерочку там, в Черниковку. Приезжайте к нам. На Карл Маркса едешь, короче, или на телецентр, короче. Вот так, короче, едешь, Таинда. Или там в Сипайлово, или там МВДГ едешь, Зеленую Рощу. Куда-то едешь. И в итоге получается что? Вот этот газелька, допустим, да, у вас газелька. Или что тут здесь, блядь, нахуй. Свои машины, допустим. Представили, проехалась по 5 магазинам и собрала эту всю просрочку. Самое интересное теперь, в чем прикол государству это делать? А в том, что вот этот, сколько ты выдал из этих твоих пятерочек 5 магазинов, допустим, в бюджет ты бы заплатил бы, допустим, 50% налогов. Ну вот ты отдал оттуда, получается,
50% этого своей вот этой продукции. Это же твоя собственность. Там же не волнует, чей магазин. А здесь, я так понял, государственного магазина и нету здесь, по сути. Я так понял, блядь. В России то же самое, вроде государственных магазинов уже нету. И тут, получается, из этих 5 районов пятерочки ты 50% потратил, и теперь государство тебе срезает 50% налогов. Понимаете как? Ты за 50% отдал свою просрочку, и в итоге 50% налогов ты не платишь государству. Вот таким образом здесь идет этот процесс. Понимаете? И вот как раз вот этот про СССР он говорит, как наебывали раньше. А здесь явная такая как бы вроде бы и наебка, а в то же время получается вроде бы никто никого не наебывает. И поэтому получается эта просроченная еда отдается подобие нам, там беженцам, бедным, социальщикам, самим же французам бесплатно. Бесплатно выдается. Вот такая вот хуйня. Хитро, да, и так подумайте сверху. А зато выгодно. Нету отходов. У них так и так есть отходы где-то. Но здесь дополнительно, что нету отходов. Там в наглую не выкидывают там пиздец мясо там или еще что-нибудь. Мусор, да, не выкидывается. И тут получается круговорот экономический. Понимаете, как хитро сделано? Получается, государство взяло на себя эту ответственность, что он будет срезать налоги этого магазина, ну, какой-то процент, я уж 50, я говорю, это дохуя, явно не 50. Если здесь налог, допустим, на магазине, ну, вообще, налоги вообще, допустим, в Норвегии налоги до 40 доходят. А здесь вроде бы доходят они потолок может, не знаю, до 40, а так до 20, наверное, 25 налоги, вот так. 35, может, вот так. И вот от этого исходя ты выигрываешь. Допустим, у беженцев налоги, вроде бы, как мне говорили, потолок 18%, вроде бы, 18%. А у местных двойной, наверное, удар идет, там 25, может 35, вот так, короче. И итог получается вот такой, что магазин твой выигрывает на этом налоге какой-то процент и отдает свою еду. Ну, считайте, как бы он продает эту еду за этот налог. И поэтому государству выгодно. Считай, государство не увидело ничего, а в этот же момент он из-за этого налога обеспечил столько народа своего едой. Зато народ сытый, государство спокойное, магазин без просрочки. Не выкидывает товар. Видите, как классно, да, придумано, блядь? А у нас что? Наебывает нахуй на ценниках, наебывает на дате, протухшие вещи вам продают, потом еще говорят, блядь, это нормальная рыба. Но она протухла неделю назад, но перебили ему, блядь, ценники, блядь, эти числа, и вам пихнули, блядь, тухлую рыбу. И еще в жопу там, в мусорку пятерочки выкинули, и бабушки воюют там, блядь, нахуй, с утра, блядь, с 5 утра, нахуй, там война идет. Особенно в Москве, блядь, каждый день видел, блядь. Вот шундай хал, дуслар. Поэтому Башкортостанда, Татарстанда, примерно вот, когда я говорю, какие-то привилегии Европы и Америки будем брать нужно именно вот сэндвич-панели, как всегда я говорю, сэндвич-панели это асфальт, как сэндвич-панели мы должны строить асфальт, который не будет разваливаться. И, само собой, продуктовые социальные пакеты у нас тоже, быть может, должны будут быть такие, которые, вот, допустим, беременные женщины сидят дома, не работают. Им надо помочь. Вот такие вот просрочка еда будет уходить им как помощь от государства. На те же, допустим, сколько они там дают, на те же 20, там, 30 евро, короче. Вот, допустим, вот, беган минбардом, алапхаттым, примерно у меня, наверное, там получилось, ну, если так посчитать, где-то на 15 евро. А где в этой пидорасии кто-то дает на 15 евро вам продукты? На халяву. Нигде. Просто так.
Это я так грубо 15 евро написал. А там, если по ее оригинальной цене считать, все 30 нахуй должно быть там. Там как бы вещи как бы не дешевые. Даже здесь хлеб дорогой. Вот так вот. Поэтому туғандар Башкортостанда обязательно нужно будет от асфальта начиная, заканчивая до питания людей, мы должны будем сделать социальные корзины. Такие, чтобы вот этот, который не можущий контингент людей, который, вот, ну реально он сейчас не может работать, он должен получать помощь. Была ол беженец, была, мол, разницы нет, хоть кто он там будет, блин. Вот примерно так. Бомжом, может, он хочет жить, блядь. Бомж, допустим. Бомж тоже должен получать свое питание, как говорится, там, в неделю. Притом, в неделю один раз же мы тут берем. Вот примерно человек берет это в неделю один раз. А там то же самое должно быть. В неделю один раз какое-то питание должно быть. Это как бы помощь. Не говоря о том, что еще помощь деньгами. Вот примерно вот такая тема должна быть. Это тоже нужно, как говорится, продумать надо будет. Не нужно говорить, что люди заработают и на эти деньги будут жить. Нет, люди заработают, понятно, но именно функцию магазинам, чтобы они, блядь, не выкидывали просрочку и не наебывали на просрочке и не продавали просрочку, это сраную, протухшее молоко, допустим, или рыбу протухшую, а лучше его заранее, в течение 5 дней до протухания, лучше его отдать людям бесплатно. И тем самым государство перекроет ему какую-то часть налогов. Ну, оно экономист хисап-китап итерлярин долларса. Проблем нет. Так, куда испарятся российские военные? Вопрос. В России появилась целая группа медийных нытиков и страдальцев. Это люди, которые, как на этом видео, ноют, что потеря армии только за этот год превышает 450 тысяч человек. И люди испаряются с фронта в огромных масштабах. Но в то же время эти люди не требуют прекратить войну, а скорее ее поддерживают, считая, что убивать и захватывать надо эффективнее. Идиоты не понимают, что успешная военная операция может быть только быстрой, иначе об успехе говорить не приходится. И начинается кровавое месиво, которое перемалывает сотни тысяч людей, бюджетные миллиарды. При этом победить в такой войне невозможно. Ты проиграл уже тогда, когда ввязался в мясорубку. Само собой, это же даже сам уебок Трамп, блядь, признал, блядь, об этом, что сказал, блядь. Там, говорит, уже, блядь, 1 200 000, блядь, говорит, 1 200 000 полегли молодых солдат, говорит, 1 200 000, да, один раз ляпнул, потом что-то еще ляпнул, вот так, у него прыгает все, тоже дисбаланс, нахуй, цифр, блядь. И мы нашли, что здесь, в этой сраной войне, страдает только Башкортостан, Хам-Татарстан. Если мы сейчас топим за наши народы. Мы, как говорится, теряем своих людей. Понимаете? Москве похуй. Потому что Москва, я уже вообще вот предполагаю, что они пошли по таким пути. Особенно Путин, я понял, почему идет по такому пути. Этому долбоебу 72 года. Это путинососу, блядь. Или сколько там ему, нахуй, этому долбоебу. Считай, ему уже жить-то, блядь, осталось 3 дня, нахуй, да? В итоге, получается, иртага өліп кете, қойдандыр, әлі қойдан шыққан башқұрт ауылдан, блядь, татар қойдандыр. Это, блядь, нахуй они мне нужны, блядь? Подавно тувинцы, блядь, из пизды кукую, там где-то холопы, блядь, какие-то, лохопетровка там, блядь. Нахрена ему, этому путинососу, они, блядь? И после этого вы думаете, что, блядь, он за вас, он за... Блядь, я не знаю, это нужно же быть, а? До такой степени, блядь, не знаю, блядь, тут не образованно, туда даже смысла нет даже говорить, а просто, блядь, не любить себя, блядь. Вы что, не любите себя, что ли? Вы готовы себя отдать, нахуй, за 200 000 рублей, блядь. Понимаете? И кемен... Даже и кимен, да, блядь, грубо 1900, грубо говоря, можно говорить, грубо 1900 евро, блядь. За 1900 евро вы отдаете свою жизнь, блядь. Вы что, куку, блядь? 1900 евро, блядь. И я просто херею.
Если вот здесь, допустим, дали бы работу, то все, работаешь, вот как человек, вот как обычно, вот тут есть люди, которые работают, у кого есть уже документы, они минимум просто в день зарабатывают стольник. Просто. Значит, его 19 дней работы это 1900. А ты за 1900, за его 19 дней работы отдаешь свою жизнь. Вы долбоебы? Вот реально, блядь. Если раскидать даже ваши зарплаты по 40 тысяч рублей, блядь, вы же могли бы просто, блядь, даже эти 1900 евро, блядь, зарабатывать 3-4 месяца, но зато быть живыми. Сори, короче. Альхамдулилля. Поэтому, туганлар, я считаю, что я их даже слушать не хочу. Здесь видос даже есть вроде бы. Ну, два долбоеба. Размышления, точнее, вот этих двух, блядь, каких-то финно-угров, нахуй, уёбков, которые говорят, что, блядь, нужно лучше, блядь, работать, нахуй, не умирать, да? Если вы там обоссываете, блядь, друг друга в окопах, нахуй, еще убиваете друг друга, где бы не умирать, блядь. Они даже, блядь, этот еще мясной штурм не могут сходить, они уже сдохли. Понимаете, блядь? И где, блядь, умирают, блядь. Вы сами себя убиваете там, блядь. Не доходя даже до войны, блядь. Хубисхал какой-то, блядь. Горная Бурятия. Что за хуйня? Недавно Цыденов отправил в отставку несколько глав районов за неподобающее поведение. Нас же здесь интересует сам принцип современного российского местного самоуправления. Во-первых, глава района назначается главой региона. Казалось бы, в демократических режимах роль выборов должна быть определяющей всю местную национальную политику. Но у нашей страны особый путь. Путь концентрации власти в руках узкой элиты, а не народа. Во-вторых, по биографии человека видно, что он не имеет никакого отношения к Баргузинскому району. Это написано там же в постах выше. А также является вплоть частью бюрократической элиты республики, что очередной раз показывает, что государство и ее государственный класс стремится заменить с собой народ. Политика активно демонстрирует дело не обычных людей, а профессионалов, послушных песиков режима, ставленников то ли капитала, то ли бюрократии. Разрушение текущего строя и замена ее подлинным самоуправлением должна быть одной из главных задач будущей революции. Білесізме, мен мұны білән, так скажем, блядь, оқып шықты енді нахуй. Келішпен бір-бірі білән, блядь, что разрушение текущего строя, замена подлинное самоуправление должна быть, блядь, революция, будущая революция. Понятно, будущая революция, как хотите его называйте, нахуй, блядь. Замена чего-то, блядь, нахуй. Нет, не то, что замена, блядь. Замена туголь, нахуй, а полностью искоренение. Не то, что замена. Замена чем можно заменить, блядь? С чем-то новым? Понятно, блядь. Но искоренить полностью, блядь, этот узкий мир, нахуй, наша задача. Полностью из наших земель, блядь. Понимаете? Не то, что заменить. Заменить можно просто людей. Как какую-то хуйню заменить можем, блядь. Ну, именно бизнес-задача, блядь, уничтожить и это полностью. И искоренить, чтобы, блядь, нахуй, Башкортостан, блядь, Татарстанда, бізде максимально мало осталось вот этих... Короче, туганлар, у меня этот интернет сдох. Бұл шуп телефон болған енді, бұл конкретно шуп телефон болған бұл. Мусорный телефон, который, получается, при раздаче и при зарядке он нагревается и скидывает, получается, на всякие Wi-Fi. Wi-Fi она не дает раздавать. А я этот не перекидывал уже, заебался туда-сюда перекидывать эти сим-карты, блядь. Ну, не знаю, блядь. Я его вытащил, но он процентный, да, блядь, зарядки. Сброс идет или нет? Ну да, қызған енді, өзінше қызған бұл.
Өзі қызмағанда ол құлтағымда, блядь. Ну, ол қызғанды я енді. Ебанутый телефон, блядь. Так, шундай хал. Как говорится, мысль потерял. Так, идем дальше. Так, в Азербайджане ровно в полдень по местному времени объявили минуту молчания в память о жертвах вчерашней авиакатастрофы. На улицах приостановили дорожное движение. Так. Башкирия займет 7,5 миллиарда рублей в Уралсибе на покрытие дефицита бюджета. Че, ебанутые нахуй? Просто я удивляюсь, блядь, что за тупизм, блядь. Ёпта, вы здесь же комментарий написали мне. Ва алейкум ассалам. Хайрлтун, Урал и Сибирь завоевали кровью крестным и водкой. Крестом и водкой. Так, картину тебе и твоим сподвижникам на тюрьме выдавать будут. Еленушка, как говорится, пойми, блядь, ты в этом московском болоте нахуй будешь гнить, блядь, уебище. Так что не ссы нахуй. Чуть-чуть, уже скоро дойдем, блядь. Разорвем твою пизденку нахуй. Так. Минфин Республики заключил контракт на предоставление кредита с лимитом 7,5 миллиарда рублей Банк Уралсиб. Единственный участник аукциона и окажет услуги Минфину по максимальной цене 131 миллион рублей, рассчитанной на ставки в размере 22 годовых. Средства привлекаются для участия в финансировании дефицита бюджета и погашения долговых обязательств республики. Хабиров уйдет, долги останутся. Мынаманда могу только одну такую вещь ляпнуть, блядь. Хабиров уйдет, долги останутся, туганлар. Нас не волнует хабировская, это пидораса, блядь, нахуй, долги, в первую очередь. Почему? Вот этот вот, порой, я же говорю, вот люди вот порой пишут вот в этом Куштау, блядь, мышление вот этого человека такое странное, я не знаю, ну это явно же от человека, Куштау Байрам пишет это, ну сам вот этот, как это, блядь, как у меня вот группа есть, Манандаш, чувак пишет инда, кто ведет эту группу, долги останутся, да я. Это он, понимаете, если ты идешь против Москвы, ты должен, как говорится, в своем, даже вообще в мыслях своих нести такую мысль, что скоро развал пидорасии, Москва без барабар сыгып қойтабыз нахуй. Хам, вот эти Уралсибы, банки, 7,5 миллиарда каких-то, блядь, хабировские долги, кому-то долги вообще, Башкортостан, Хам, Татарстан, не будет, понимаете, нету этих долгов, вы поймите, это не наши нахуй, не то что, блядь, не наши долги, блядь, не наши проблемы, это просто вы даже не думайте об этом даже, я считаю, это вообще полная нахуй херня, просто мы можем отсюда понять одно, что на 7,5 миллиарда рублей
жопа нахуй Башкортостанда. Значит, Хабиров сожрал столько, блядь. Столько напиздили, блядь. Вот с какого ракурса надо это смотреть, а то, что там долги останутся. Нахуя его долги нам нужны? Долги, туанлар, запомните, мы должны будем украинцам. Вот об этом вы думаете. Вот эти долги не то, что останутся, они накапливаются. Это вот ваш не 22% годовых, а там 100% годовой нахуй у вас накопилось уже, блядь. Вот это надо будет возвращать. Вот это надо будет возвращать. Вот за это за нас могут потянуть, да. Сказать, если вы хотите демократию, нахуй, сказать, платите, нахуй, репарации, нахуй, Украине. Разъеб их территории, блядь. Ну, конечно, я до этого отвечал, что мы хуй ничего не будем платить. С Москвы все будем доить. Само собой. С Москвы все выкачаем, блядь, как говорится, что там переостанется, блядь, отдадим Украине. А остальное все заберем Башкортостанга. Поэтому, исходя от этого, каждая сука, которая там сейчас кайфует при деньгах, мы их всех будем вытаскивать. Со всех щелей, блядь, этой земли. Вы на Луну не съебете все равно, ублюдки. Мы вас всех будем вытаскивать таким образом, что вы все бабки нахуй Башкортостан халқы Башкортостанга қайтара, Татарстанға Татарстанға қайтара. Біз бүтін ақшаны тартып алабыз. И тем районам тоже это будет касаться. Перем, Коми. Эти все земли тоже, кто там рулил, начиная от мэрии, блядь, заканчивая, блядь, вот этих хуев дальше больше по районам раскиданные. Они все тоже будут возвращать бабки нахуй. Каждая сука будет возвращать, кто что напиздил, блядь. До новой земли. И в каждой территории это будет происходить. Татарстан своих будет зачищать, Удмуртия своих, Марель своих, Чувашия своих. Задача вот такая будет. Понимаете? И задача поставлена будет именно нами. Теми, которые будут освобождать этот Башкортостан с Татарстаном и другие регионы. Которые будут разъебывать Москву. Вот Шунарга, когда вы говорите, что кому-то мы Уралсибу и так далее, поймите, вот Куштау Байрам тоже, если с Куштау Байрам кто-нибудь сидит, вы определитесь уже, когда син диктуешь свои новости, ты определись, в каком понимании тебя понимать, во-первых. Ты живешь или в настоящем времени, или ты в будущем времени живешь, или ты все-таки остаешься в том же путинском режиме, а сам воюешь вроде бы за свободу Башкортостана. Вот это я не могу понять. Поэтому вот такие вещи нужно делать так, чтобы что этот долг 72 миллиарда рублей, как говорится, насрал Хабиров. И долги останутся. Нет, Хабиров никуда не уйдет от нас. И долги никуда тоже не останутся. Никому они не останутся. Поэтому, исходя от этого, просто мы должны констатировать факты, что 7,5 миллиарда Башкортостанны опять ярлы, мискин, нашу положение кетеріп қойған. А мы сами-то недооценщики, как Дагестан. Все бабки наши в Москву ушли, но не вернулись в полном мере. Или оно наоборот вернулось, Хабиров пизданул дохуя со своей армянкой женой. Вот с какой башни нахуй надо смотреть на такие вещи, блин. Тут весь денежный эквивалент Башкортостан, Татарстанда уже ясен давно, что мы никому нахуй ничего не должны. Никому нахуй. И когда, вспоминаю вопрос, когда мне говорят, узкожопые мне комментарии писали, если помните, на другом ютубе еще, когда он живой был еще, это ютуб, писали, что все заводы Башкортостанда, Татарстанда возвращать будете, да, нам, говорит, какой-то узкожопый. Там, это же все наше, говорит, мы же, как вы будете, как хотите вернуть? Хуй вам будем возвращать. Мойга бута, блядь, аузыгызга, блядь. 80-90, блядь. Вам что-то будем возвращать, что ли? Вы че, ебанутые, нахуй?
Вы себя посмотрите, уёбки. Макдональдс, как вы отжали у американцев? Вы вернули американцам Макдональдс, уёбки? А? Бумеранг, я же вам, блядь, 1000 раз уже говорю. Бумеранг, блядь, ауызыңыздан кіріп, күтігізден шыға, ерта. Күтігізді ертіп шығара, нахуй, шу бумеранг, нахуй. Кіргеннен келген. Примерно вот такой будет бумеранг, понимаете? Полностью біз сіздің сігеріз. Полностью. Не то, что нахуй қойтарыға, нахуй. Сізден бүтін әйбірін тортып алырға ойлайбыз. Какой там қойтарыға, блядь? Понимаете? Не говоря о том, что этот голова... Скелет Кенесары хана Казахстана возвращен будет Казахстану. Это уже вам звоночек тому, что пизда вашим музеям и всем вашим банкам и залежам золота и алмазов. Все мы отожмем, блядь. Все. Вы не думаете, что, блядь, мы здесь ходим, спим, нахуй, думаем, блядь, что, блядь, нахуй, это все сказка. Йо. Сказка это вы. Это вы сказка для нас, нахуй. Который вы создали в своем мире, блядь. Что вы думаете, блядь, живете в сказке этот каких-то Оз, блядь. Как это сказка, да, была какой-то, блядь? Бременские музыканты, нахуй. Нихуя. Поэтому, туганлар, башкортлар һәм татарлар, аңларга тиешләр, что безнеке каядыр чыгып киткән икән, ул кайтып килергә тиеш. И безнекеннән бер кая бер нәрсә чыкмаска тиеш. Без бер кемгә бер нәрсә должен түгел. Шуны исләп куегыз. Башкорт һәм татар бер кемгә не должен. Без бай дәүләтне халкы. Безгә наоборот должны. Урыслардан мы будем доить. Они нам будут по жизни в течение 500 лет, которые нас они доили, они за 500 лет должны вернуть еще нам. Если уж на то пошло. Если мелочиться. Мы-то уж, как говорится, должны быть выше них. Поэтому, как говорится, кутина тахсандар. Самое главное, вот именно вот этот путинский режим, который напиздил, вот этот момент мы точно все будем отжимать. И столько отожмем, чтобы они именно кашох был санлар, блядь, нахуй. Чтобы они бомжами были, нахуй. Чтобы они, блядь, гадака илянсынлар, нахуй. Сросынлар, нахуй, блядь. Чтобы попрошайничали, нахуй. Финно-угры, нахуй. Чтобы сидели как цыгане на улицах и попрошайничали. Вот к этому мы приведем их, этих ублюдков, нахуй. Вот это будет, нахуй, наша задача. Уничтожение этой пидорасии, блядь. Другого нихуя. Другого нихуя, туанлар. Расслабухи не будет. Ну вот. Так теперь выглядит Черноморское побережье, даже там, где его уже очистили от мазута. Для купания эти пляжи теперь непригодны. И, видимо, такая ситуация будет сохраняться продолжительное время. Наглядные последствия использования Кремлем танкер развалюх для обхода санкций. Полуумные деды все глубже загоняют Россию в яму. До этого же только что говорил, да, ведь? Еще добавлю. 72 яшьлек. Бабай, мен үліп кетем, дия ул. Миннән соң хоть сигелеп катыгыз нахуй, дия. Бүтін природаны сикті. Акчаларны умырды. Бүтін күршеләр белән сугышып, ызгышып бетте. Бүтін кешеләр белән нахуй дуслыкны югалтты. Безне калдырды у разбитого корыта, нахуй. Конечно. Конечно, үлемгә әзерләнгән кеше мына шундый була ул. Маразматический долбоеб, которому ничего не нужно. Он уже, блядь, в гробу. И он просто здесь сейчас развлекается. Гомер буе, наверное, он мечтал так развлекаться. Ему похуй, испачкалось это ебаное нахуй для него, блядь, это море, блядь, или нет нахуй. Нахуй ему этот пляж, блядь. Он знает, где кайфовать. У него там все чисто. А вы чё, блядь, отродье нахуй, из Лохапетовки, блядь, с Краснодара, Анапа. Нахуй вы ему сдались, блядь, своим Черным морем, блядь, нахуй. Сигелеп катыгыз нахуй. Вот его мышление. Поэтому, туганлар, башкорт һәм татарлар аңларга тиеш, что без хәзер, данный момент, алар өчен шүпмез. Шу шүплегебезне
как говорится, югалтып, мы доказать должны, что без киши. Без шуптугуль без, блядь. А к этому, чтобы мы это доказали, мы должны, как говорится, это узкое общение для начала, нос натереть, блядь, пизды вкачать, блядь. А потом уже, блядь, сжигая церкви, уничтожая церкви, дальше ползти, как говорится, Москвы сыгырге. Только так. Бумеранг. Bütün кылган машакатларын, которые вот сейчас вы увидите от них, зло их не дает, вы записываете себе на ум, что мы также будем это делать. Также, потому что мы не должны будем ниже них слабинку давать, доброту свою включать и так далее. Нихуя. Нихуя. Путин, Лукашенко, Кадыров, Минниханов, Хабиров, вот эта вся басота нахуй, все должны сесть на кол, блядь. Всех мы посадим на кол. Но до этого они должны, как говорится, показать, как говорится, как они умеют жить вместе, как говорится, в стеклянной, в тюрьме, блядь, для начала, в памперсах. А потом посмотрим. Вот примерно так. А так, море там наебнулось, да нам вообще до пизды, нахуй. Если на то пошло. О, безна Башкортостан жире тугуль, нахуй. Сегелеп катсынлар, кемнеке ол? Кавказ, блядь, сами порешают. Нам до пизды. Так. Вот здесь что? В Мариэле мужик зарезал прохожего, который заступился за девушку. 35-летний Александр услышал крики во дворе и бросился на помощь, где застал Давида, избивавшего девушку. Шизоид достал нож и несколько раз рабанул педалагу в шею, после чего сбежал. Мужик умер до приезда скорой. Нихуя себе, блядь. Нихуя себе. Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты что делаешь? Ты что делаешь, говорит. В натуре мужик убил другого мужика, блядь, ножом, блядь, в шею. Нихуя себе. Шизоид достал нож и несколько раз рубанул бедолагу в шею, после чего сбежал. Мужик умер до приезда. Охуеть, блядь. Чувак пишет, в плохое время живем, надо вооружаться. Был бы у него травмат, эта гнида близко бы ему не подошел. Хотя перцовый баллончик таскать с собой. Ладно, там нет КРН, посадят, наверное. Мужик зарезал прохожего, который заступился за девушку. Че охуевает, блядь. Забиля. Просто так, блядь, нахуй. Просто так. Тубалым. Hayırlı irte, bratlar, buralar. Kim var, kim yok. Şuna yatalgan Karadeniz itib. Вот. Так, что тут нахрен еще пишет? Чем раньше начнете выгонять Москву со своей земли, тем лучше. Мы в Украине тянули эту волынку 300 лет, теперь жестко расплачиваемся. Во-во-во. А мы 500, блядь, нахуй лет тянем это дерьмо, блядь. Само собой, гоните Москву с своих земель. Башкорта, привет с Украины, гоните Москвы. Обязательно. Вот это, вот такие всякие вот эти Елены Сапрыкины, нахуй, которые пишут, нахуй, на тюрьме выдавать будут, блядь. Еленка, блядь. Шатали мы тебя таких, блядь, уебище, блядь. Да, туганлар, блядь. В этой пидорасии, получается, сейчас кто рулит? Получается, вот такие какие-то шизанутые армяне.
Понимаете смысл? Если вот этот армянин, ну явно по роже нахуй армян, блядь. Что-то по разговору даже. Нахуя он его рубанул, блядь. Пиздец нахуй. И в итоге СВОшники вот эти, тюремщики, блядь. Всякая вот эта хуйня, блядь. Так, вот здесь что за хуйня? Возьми, мне на обе машины похуй. Если ты такой гандон, видишь, что перестроиться надо, и ты не даешь, мне похуй на твою машину. Я сейчас это выложу. Да мне похуй, куда ты выложишь, бля. Иди в Украину воюй, дура ебаная, блядь, со своим мужем. Еще раз повтори это. Война дорог, блядь. Че тут? Новый хозяин России из солнечного Дагестана показывает представителю титульной нации его настоящее место. Пока русские в промышленных масштабах утилизируются в Украине, многих оставшихся Кавказа и представителей Средней Азии нагибают уже даже в Москве. Иди в Украину воюй, дура ебаная, со своим мужем вместе. Не знаю, это дагестанец таксист, блядь. Я не знаю, кто он, блядь. Ну, наверное, дагестанец, блядь. Да, непонятно. Выкладывают видео неполное зачем-то, блядь. Вот в натуре, блядь, неполное видео и нахуй это нужно, блядь. Нихуя непонятно, кто что пиздит, блядь. О, вот те времена даже тут есть. Хлеб, блядь, в очереди где-то берут. Магазин, блядь, во время этого перестройки. Фото, дающее наилучшее представление об СССР, который закончился ровно 33 года назад. Мне всем фанатам совка хочу сказать, СССР сдох и больше никогда не вернется. Хлеб по талонам, блядь. Да, во. Из этой категории, блядь. Люди вон толкают, блядь, какой-то, сука, автобус вот этот желтый. Помните, желтый автобус везде желтый автобус, блядь. Эти сетки базарные сетки фруктовые, блядь. Вон он навалил туда, блядь. Всякие банки, склянки, блядь. Яйца несут. 2 буханки под мышкой. А этот, блядь, приперся один с деревни, блядь, капусту продает на Матае, блядь, на люльке. Другие, блядь, в ящиках бутылки несут нахуй на сдачу, блядь. Бутылки еще сдавали. О, давай. Дурдом, блядь. Бутылки сдавали, ауылда, блядь, нахуй. Мороженое нам давали в детстве. Так. Да, вот здесь уже я вроде дошел, блядь, до этого места, нет? Что-то или я еще смотрел. Да. Так, уже до 25 числа дошел. Надо уже Украина им был. Старье какое-то началось тут уже. Старье какое-то, так.
Ну, этот, Туғандар, наверное, будем заканчивать. Все этот старое, новое, блин, все вроде прочитал. Вот это пиздец. Да. Ну, что-то этот, не знаю даже, что читать. Так, давайте вот другой канал вообще почитаем. Так, совместное заявление Нетаньяху и Кац против хуситов. Премьер-министр израильской оккупации Биньямин Нетаньяху и министр обороны Исраэль Кац сделали совместное заявление о своей приверженности к ликвидации военного руководства хуситов в Йемене, назвав их частью иранской оси зла. Они объявили, что израильская оккупация будет продолжать свои операции до тех пор, пока угроза не будет нейтрализована. Мы выследим всех лидеров хуситов, никто не сможет ускользнуть от длинной руки Израиля. Это заявление последовало за недавним ударом израильской оккупации по контролируемым хуситам объектами. Понятно. Иран и Россия подпишут соглашение о стратегическом партнерстве. Москва и Тегеран готовятся к подписанию исторического соглашения о всеобъемлющем стратегическом партнерстве, церемония которой состоится 17 января 2025 года в российской столице. Для участия в мероприятии Москва посетит президент Ирана Масуд Пезешкиан. Ожидается, что документ станет основой для углубления сотрудничества между двумя странами в таких сферах, как экономика, энергетика и безопасность. Летом 2024 года Россия заключила аналогичное соглашение с Северной Кореей, которое привело к расширению военного взаимодействия, включая поставки вооружений к части северокорейских войск в боевых операциях. Короче, вроде, блядь, нахуй другого президента поставили, но этот президент тоже какой-то ебанутый иранский, нахуй. Я так понял, блядь, долбоеб какой-то. Антисионистские раввины выступили с заявлением в Нью-Йорке. В Нью-Йорке в центре Барклайс Центр состоялось массовое собрание антисионистских раввинов, число участников которых достигло десятков тысяч. Раввины выступили с заявлением, в котором осудили сионистский режим, назвав его преступной оккупационной бандой, которая не представляет интересы еврейского народа и не отражает его истинных ценностей. Ну да, пиздец этих шляп, нахуй. Шляповских людей, да хуя, тут стадион забитый, блядь.
МВД Сирии подтверждает уход израильской оккупации из ряда населенных пунктов. Министерство внутренних дел Сирии сообщило о том, что силы израильской оккупации отступили из оккупированных населенных пунктов Сирии. Это событие сопровождается по возвращением патрулей ООН в буферную зону между Сирией и территориями, находящимися под контролем израильской оккупации. Несмотря на наступление, оккупационные силы укрепили свои позиции в деревнях, расположенных вдоль пограничной линии в провинции Кунейтра, а также в районах горы Шейх. Кроме того, начальник полиции провинции Ускунейтра был вместе с подчиненным провинции и приступил к выполнению служебных обязанностей. Населенных пунктов в западной части Из нескольких населенных пунктов в западной части сирийской провинции Дара. Среди этих населенных пунктов Джамла, Шаджара, Бейт-Иркоя, Мария и Сайда Голан. Одновременно с этим в буферную зону, расположенную между Сирией и районами, контролируемой израильской оккупацией, начал возвращаться патрули ООН. Ну это я уже читал, как будто бы. Так. Авиаатака по объектам Йемена. Авиация израильской оккупации нанесла серию ударов по территории Йемена, среди которых оказалось башня управления международного аэропорта Саны. По данным СМИ, оккупации в операции участвовало около 100 боевых самолетов. Среди подтвержденных целей значится электростанция вблизи столицы Саны, инфраструктурные объекты порта Ходейда, международный аэропорт Саны. Я хуй знает нахуй, блядь. Там так и так все серое, нищета, блядь. Еще эти, блядь, сука, яхуды что-то долбят, блядь. Вот этого я не могу понять, блядь. Какого хуя эти, блядь, вот эти... Аль-Шара промолчал такую хуйню, я не знаю, блядь. Не дал ответку, блядь. Атака 7 солдат израильской оккупации бригадами Аль-Хасам с помощью фугасного устройства, в результате чего солдаты оккупации погибли. Это произошло в лагере Джабалия, расположенном к северу от сектора Газа. Иракская делегация провела переговоры с сирийским руководством. В Дамаске произошла встреча высокопоставленных представителей Сирии и Ирака. Сирийский командующий Ахмад Аш-Шара, министр иностранных дел Асад Аш-Шейбани и глава генеральной разведки Аннас Хаттаб приняли руководителя иракской разведки Хамида Шатри, прибывшего в Сирию в качестве специального представителя премьер-министра Ирака. О, костюм уже одели, ё-моё. Как так? Чувак оделся в костюм. Встречают. Лишь бы продержались, да? Не сломались. Арест генерала, ответственного за массовые казни в Сиднае. Силы КВО задержали генерала Мухаммада Хасана в районе Хирба-Маза на окраинах Тартуса. Генерал Хасан организовал полевые суды в печально известной тюрьме Сидная. Ну, которого, если все видели, наверное, пиздили прикладом нахуй на машине, помните? По приказу Хасана более 30 человек были казнены в Сиднае за один день. Казни произошли либо в этот день, либо в тот момент, когда произошло освобождение тюрьмы. Эти действия проводились под его прямым руководством или при его непосредственном участии. Да, вот этот уебок, жирная мразь, блядь. Охуеть. Арест, блядь. Ну, арест, блядь, ну, я не знаю, нахуй. В мучительных этих ситуациях надо, чтобы они жили, блядь. Как их мучили, блядь, так и надо. Бойцы бригады Аль-Хасам вступили в бой с пешим отрядом израильской оккупации на минимальной дистанции. Это привело к жертвам среди врага. Одни были убиты, а другие ранены. Сражение развернулось возле мечети Али в городе Газа.
Интересно. Россия заявила о поддержке новых сирийских властей. Лавров сообщил, что Россия рассчитывает на сотрудничество с новыми сирийскими властями. Мы надеемся на активное взаимодействие после окончания переходного периода для решения вопросов, связанных с экономикой и инвестициями. Россия намерена возобновить экономическое сотрудничество с новыми сирийскими властями. Москва готова укреплять партнерство в рамках обновленной структуры управления Сирией, отметил глава МИД. Лавров отдельно подчеркнул, что Россия категорически против разделения Сирии. Нельзя допускать краха Сирии, несмотря на то, что некоторые стремятся к этому. Мы не допустим разделения Сирии, и Израиль не должен обеспечить свою безопасность за счет безопасности других. Израиль не должен обеспечить свою безопасность за счет безопасности других. Это пидорасия, чтобы уже до такой степени уже не обстрематься, уже из жопы вон нахуй лезут, блядь, лишь бы уже там как-то зацепиться, блядь, и лишь бы, чтобы, блядь, нахуй американцы туда не вошли и, получается, не командовали Сирией, получается. Вот поэтому, получается, эта пидорасия пытается там, блядь, зацепиться кровь из носа. Вот так вот. Придурки. Преследование остатка бывшего преступного режима Асада сирийскими силами безопасности провинции Тартус было ликвидировано несколько членов поддерживаемого Ираном ополчения. Нормальная тема. Получается, этих пидорасов жены, наверное, орут там, блядь, нахуй. Как эти сучки крашеные, блядь, нахуй. Получается, полностью на их территорию, получается, эти остатки бывшего преступного режима Асада, блядь. Правильно, правильно. А по-другому никак, нахуй. Зачистка должна быть жесткая, нахуй. Мына Башкортостанда да шундай ук тема боларга тиеш, блядь. Башкортостанда һәм Татарстанда однозначно бөтенесен выловить, нахуй. Беренчедән, когда вылавливать, нахуй, эре бәрәңгеләрне тотырга кирәк була, блядь. Вот это мелочь пузатую. Ментов, всех нахуй сразу, блядь. Ментов сразу нахуй ложить сразу. Оларны даже не нужно нахуй их переделывать даже. Олар кеше булмый. Их надо сразу поголовно ложить, нахуй. Ментов ложить будем сразу. Вот чуть выше, которые сидели в галстуках, вот их нахуй призвать за нос, нахуй, чтобы с них выдернуть все бабки, нахуй. Все бабки выдернуть, накопить бабки для репарации вот этих, блядь, проблем, которые на нас повесят за Украину. Вот с этих пидорасов все вытягивать будем. Подобие, кто они? Скажу. Это подобие, допустим, бывших президентов Башкортостана с Татарстаном. Это примерно как Сафин, Алсуну папасана исема білмейм, Радиф или как его, блядь, Марат Сафин, брата бетинда. Вот примерно Алсуна папасана, кто там Сафин был, блядь, хуй, не помню зовут, блядь. Вот его, примерно вот таких всех пидорасов, как говорится, за нос нахуй, денежки сюда и уебывай нахуй. Не дают денег, в тюрьму нахуй. Вот и все. Пока не выдадут денег нахуй, пиздить нахуй, пока нахуй все бабки не перекинут нахуй Башкортостан на Татарстанга. Вот только таким образом нахуй. Как они, блядь, занимались бандитизмом, мы также будем заниматься такой хуйней. Пока они, как говорится, не вернут все в казну. Все бабло нахуй не вернут. А эти бабло харамные, нам тоже они нахуй не нужны. Мы их спустим, блядь, по долгам.
по долгам, блядь, Украине. Мы уже по другим, мы не должны будем, мы никому не должны будем, нахуй, кроме Украины. Там уже Москвы не будет кому-то что-то нам давать, никому ничего не будем давать, нахуй. И все бабло, нахуй, вот это, которое придет, блядь, для восстановления Украины отправляться должно быть. Манашулай. Само собой, не говоря о том, что, блядь, Перемнан, Комидан, Бетон Ресейдан, Огаш, все туда должно уходить. Что вы думаете, Украинада Огаш бар, что ли? Куттагымда юганда бір нәрседе. Все, Огаш, bütün эйбер, как говорится, онда китерге керек. Материал, стройка, вся поеботина должна идти из этой бывшей пидорасии. Туда должна будет сплавляться, чтобы Украину восстановить, блядь. А не оставить ее у разбитого корыта, нахуй. Поэтому максимально Москву оставить в руинах. Вот Москва должен быть в руинах. Короче, переделать Украину, получается, построить, а Москва в руины, нахуй. И в идеале, блядь, как вот мучились эти наши муджахеды в Сирии, короче, жили, как говорится, в палатках. Вон ИГИЛ даже живет в палатках, да, и так далее. Вообще, блядь, Москву в идеале бы, конечно, переформатировать в палаточный режим, блядь. Чтобы эти суки узкожопые жили в палатках, нахуй. Москва должен быть в палатках, нахуй. Вот 108 километров МКАДа внутри, блядь, должна вся в палатках быть, блядь. Вся должна быть, нахуй, в разрухе, нахуй, в разъебе, нахуй. Вот в таком состоянии мы должны оставить ее. В идеале. В идеале. Так, что тут? Турция о стратегическом сотрудничестве с Сирией. Министерство обороны Турции заявило о важности усиления оборонного сотрудничества с новой сирийской администрацией. Наше оборонное сотрудничество с новой сирийской администрацией является важной возможностью для обеих стран. Турецкие власти выразили поддержку создания единой сирийской армии. Мы вновь подтверждаем нашу поддержку установления единой сирийской армии и усилением новой администрации в Сирии. Мы не допустим присутствия террористических организаций в будущем в Сирии и нашем регионе. Турция продолжит поддерживать усилия сирийской администрации по укреплению государственных институтов. Мы следим за усилиями новой сирийской администрации и поддерживаем их, чтобы обеспечить эффективную работу государственных органов России, Сирии. Оборонное сотрудничество с Сирией чрезвычайно важно не только для нашей безопасности, но и для безопасности стабильности всего региона. Вот он сам себе и ответил. Вот в своем регионе, в своей тарелке, нахуй, вот они пусть нахуй и возятся там. Чтобы Эрдоганны духы болмасын, нахуй. Башқұртстан һәм Татарстан жерінде, блядь. Куттакка керекми тұрған ул ташак, блядь. Вот там он пусть там и возится со своими курдами, нахуй, сирийцами. Вот пусть они там и живут, нахуй. Воюют, блядь, с этими ебаными яхудами, нахуй. Что хотят, то и делают. Это ихняя жизнь, это ихняя территория, нахуй. Нехуй бізге Уралға лезть, нахуй, со своим, нахуй, ебаным караваем, блядь. Турецким, блядь. Так. Посольство Объединенных Арабских Эмиратов в израильской оккупации поздравляет всех евреев с праздником Хануку. Ёб твою мать, что за дерьмо. Ой, блядь. Что за дерьмо, нахуй. Так. Нападение на сирийский патруль в Тартусе. Вчера в деревне Маза, расположенной в провинции Тартус, преступные группы, состоящие из сторонников бывшего режима Асада, атаковали патруль сил безопасности Сирии. По информации министра внутренних дел Сирии Мухаммада Абдурахмана, в результате нападения погибли 14 сотрудников патруля. Еще 10 человек получили ранения. Патруль, который был направлен для обеспечения безопасности на территории, а также для защиты местного населения, стал мишенью для вооруженных группировок, действующих в этом районе. Еще 10 человек получили ранения. Нихуя себе, блядь, нахуй. 14 человек, блядь, погибло. Охуеть. Ну да, блядь, тут пиздец, нахуй, заебенили.
Ну, там еще у них, блядь, работа дохуя будет, блядь. Дохуя будет у них работы. Всякое у нас тоже такая хуйня может быть. Потому что недовольные узкожопые будут собираться, кучковаться и так далее. Поэтому я и говорю, мы однозначно, мы должны будем Башкортостан оставить под присмотром своих и плюс в помощь военных из Казахстана. Мы должны будем туда, как говорится, пригласить, потому что пока мы Москве барганча, манда, блядь, нахуй, бардак может быть, блядь. Что произойдет за 3 дня, неизвестно, блядь. Поэтому мы должны будем это точно, блядь, оставить в таком положении, что там должны быть на чеку все, под контролем. Авиаудар, оккупация по автобусу для прессы. Израильская оккупация нанесла авиаудар по автобусу журналистам, который находился перед больницей Авда Нусейрати, центральной части сектора Газа. Погибли 5 журналистов, среди которых Фадих Хассун, известный репортер и фотожурналист, Ибрагим Шейх Али, оператор, работающий международными новостными агентствами, Мухаммад Лада, журналист, который освещал гуманитарную ситуацию в Газе, Фейсал Абу Кумсан, репортер, работающий для арабских телеканалов, Айман Джади, корреспондент, который освещал события с места столкновения. Пиздец. Да, молодые ребята, о, вообще, пиздец. 5 ебанули. Ну да. Израилю вообще похуй, видите как? Гандоны. Вот, блядь, это нацию нашел, блядь. Алавитская община, блядь. Вот, сука, алавиты ебаные, это название забыл даже. Эти алавиты сраные, нахуй. Алавитов, блядь, получается, блядь, Асад пригласил своих в Россию, блядь. 100 тысяч алавитов приедет. Полный рост уланы сыгабыз, нахуй. Зря они туда едут, нахуй. Пизды от нас будут получать, ублюдки. Алавитская община Хомса требует немедленной сдачи оружия. Алавитская община в сирийском городе Хомс выступила с важным заявлением, призвав к скорейшей стабилизации обстановки и восстановлению гражданского мира. В заявлении подчеркивается необходимость ускоренной сдачи оружия и передачи его исключительно в руки компетентных властей. На выполнение этой меры отводится срок не более 5 дней. Кроме того, община обратила внимание на важность сохранения национального единства, призвав жителей не поддаваться слухам и не становиться инструментом внешних сил, стремящихся дестабилизировать страну. Что за хуйня? Ну-ка. نؤكد نحن أبناء المجتمع الأهلي على ما يأتي. أولا نبذ الشعارات الطائفية والخطابات الاستفزازية والكف عن التحريض الإعلامي. А чё, алавиты, пидорасы, еще бисмилля рахман рахим умеют говорить, что ли, уёбки, блядь? Так. О, чё за хуй, блядь? Ильдарчик тут сидит, блядь. Муфти Аляутдинов пытается сгладить отношения мусульман к Новому году. Этот, сука, Шамиля Аляутдина, блядь, брат Ильдар, блядь, сука, такой же гнида, как и, блядь, сам Шамиль, блядь, нахуй. Вот эти 2 брата-акробата, нахуй, должны, блядь, повешенные, нахуй, быть, блядь. Вот повесим мы их, нахуй, наверное, на Кремлевской башне до взрыва Кремля, нахуй. Нужно их повесить, найти и повесить. Этих 2 братьев-пидорасов московских. Заместитель председателя Духовного управления мусульман России муфтий Москвы Ильдар Аляутдинов в своем интервью «Новости» заявил, что мусульмане якобы относятся к Деду Морозу и Снегурочке нейтрально, видя в них всего лишь вымышленных персонажей. Однако в действительности мусульмане придерживаются строго традиционного отношения ко всему, что связано с празднованием Нового года, поскольку этот праздник противоречит их религиозным убеждениям. Дед Мороз и Снегурочка всего лишь мультяшные герои, не более того, у них нет никакой волшебной силы, и мусульмане не воспринимают их иначе. Все молитвы и просьбы должны быть направлены исключительно к Высшему, утверждает Аляутдинов. Блять, bilasizmi? Tege yo'q bu narsani so'ylab yuringlar, блять.
Mana bir toturuqsiz narsalar söyleyler mana bu mullalar, блядь. Я просто поражаюсь, блядь. Вот я удивляюсь, блядь. Это то же самое, как Путин говорит, движуха, движуха, ужас, ужас, блядь, нахуй. Вот примерно вот такая же хуйня, понимаете, от ебаного муфти Аляутдинова, блядь. Сен кутақсанаға Құранны оқығанынан кейін, блядь, чумой, болотное, блядь. Как ты можешь, блядь, своим мусульманам говорить что-то про Новый год в таком флаконе, что типа, блядь, нахуй, они верят, не верят, или там что-то в этом роде, и как бы, так скажем, подлизываясь, получается, этому узкому миру, блядь. Понимаете? У него мышление, знаете, вот, как бы он мусульманин, но он из русских мусульманин. Он как бы мусульманин, но, так сказать, из узкого мира вышедший мусульманин, блядь, который, типа, говорит, ну, мусульмане, типа, ну, типа, вот, чуть-чуть другие мусульмане, нахуй. Вот, нахуя, блядь, бізге шу, блядь, оны, блядь, тавтологиясы вот это ебанутый, нахуй. Бізге нахуй керек, сен өзіңні бетінде көрсеттің, этсіккен, блядь. А когда я еще не понимал, в 2015 годах, когда я в ислам только приходить начал, пришел, я как понимаю, что кого-то же надо слушать. И я помню, начинал в то время еще слушать вот этого именно не Ильдара, вот этого уебка. Я Ильдара еще в то время даже не знал. А Шамиля слушать начинал. Потому что у него есть какой-то сайт Умма.ру, да, Умма.ру или Умма, что-то такое. И меня удобно было, как говорится, через него как-то входить, получается, там, учить что-то там, туда-сюда, вот эту тему, да, ведь. Но потом бара-сара, бара, он обжит в том, что букву Тахбашлар, оказывается, блядь, кремлевские муллы, да, дорос, да, я так скажем, до этого момента, что я понял это. И в итоге, получается, букву Тахбашлар бізге үзлері қол бола тұрып, бізге исламны үйретірге ойлайлар. Ну, нешегенде мына шундай қол кішілерден сен исламны үйренесің, блядь. Да, ты азы того, что там они там преподают, ты можешь там изучить азы. Но если начинать углубляться, то они рабы. Как Москвы, блядь. И как можно у этих рабов манкуртов, притом еще, что-то, блядь, нахуй брать в толк вообще. Потому что у них мышление идет с точки зрения, блядь, Москвы. Как бы это можно, это нельзя, это сильно нельзя, это нельзя. Ужас, блядь. Вот из этой категории, блядь. Вот считай, блядь, только нахуй пизданул, блядь, Шамиль, блядь, недавно, блядь, что многоженство можно, и хуякс, блядь, русская община сказала, многоженство нельзя. А, да, нельзя? Не, нельзя. Ну, все понятно. Остаемся при своих женах, нахуй. Или, как говорится, своим хуем вместе. Дрочите дальше, туанлар. Примерно так. Сиси опасается протеста после падения Башара Асада. Президент Египта Абдуль Фаттах ас-Сиси, блядь. Сиси, блядь. Сука. Выразил обеспокоенность возможности народного восстания в стране после свержения Башара в Сирии. В середине декабря он провел брифинг с военными полицейскими лидерами, а также с проправительственными журналистами, где заявил: мои руки не запятнаны чьей-либо крови, и я не украл ничьих денег. С момента прихода к власти 14 года этот Сиси, блядь, нахуй, стремится предотвратить гражданские беспорядки, подобные революции 2011 года. В условиях экономического спада и растущих трудностей для многих египтян он полагается на риторику, подчеркивающую, что ситуация в Египте лучше, чем в Сирии, Ираке, чтобы удержать общественность от протестов. Согласно отчетам правозащитной организации, в египетских тюрьмах содержится более 65 тысяч политических заключенных. Нихуя себе. Тысячи исчисляются пропавшим без вести, а пытки стали систематической государственной практикой, что приравнивается к преступлениям против человечности. Блять. Значит, скоро и Египет нахуй будет, блядь, зачищаться, блядь. Проблема, что ли? И никогда, давайте про Египет, если уж говорим, не будем забывать, нахуй,
правда, неправда, и мы не знаем же и историю толком, как эти, блядь, как это, Египет изначально, да, если так смотреть, строили эти пирамиды, блядь. Строили рабы, если на самом деле это строили рабы или огромные люди, непонятно, да, ведь кто строил. И это рабские земли. Это земли рабов, блядь. И никак не может быть по-другому там, потому что там уже идет в корень рабство. Поэтому, как говорится, там постоянно, периодически надо вычищать, блядь, этих диктаторов, чтобы не становилось полностью арабское, нахуй, арабское, блядь, состояние. Десятки жертв в Афганистане от авиаударов Пакистана. Что за хуйня? Пакистан с афганцами воюют, непонятно. В результате удара пакистанской авиации по Афганистану погибло 46 человек. Большинство из них женщины и дети. Заместитель представителя афганского правительства Хамдулла Фитрат уточнил. Авиаудары были нанесены по району Бармал, провинции Пактика, и были направлены против беженцев. Нахуя, не могу понять, блядь. Пиздец, нищета, нахуй. Ёб твою мать. Шиитский имам открыто провозглашает сектантские лозунги, угрожает и призывает людей к войне против властей, организуя протесты на сирийском побережье. Нихуя, блядь. Вот шииты тоже в голову ебанутые, блядь. Провокация в Сирии. Ответ нового правительства в нескольких крупных городах Сирии, включая Дамаск, Хомс и Латакию, начались протесты алавитов под предлогом распространения старого видео о разрушении их святыни в Алеппо. На митингах были замечены шиитские имамы, призывающие к силовым действиям. В Хомсе силы безопасности КВО были развернуты для контроля над ситуацией. Протесты сопровождались сектантскими лозунгами, а вооруженные остатки преступного режима Башара Асада применили оружие, что привело к жертвам среди суннитов и другим гражданским потерям. В Дамаске для стабилизации обстановки мобилизованы дополнительные подразделения к площадям амиядов и аббасидов. В районе Меззи силы безопасности проводят операции по преследованию вооруженных группировок, связанных с бывшим режимом. Для усиления безопасности и нейтрализации провокаций введен комендантский час. Во многих городах Сирии прошли митинги в поддержку операции нового правительства, направленной на окончательную ликвидацию асадских банд Асада. Бу бик зур безге дәрес была Башкортостан һәм Татарстанга, что мы должны будем предвидеть вот эти восстания, предвидеть этих узкожопых, узкой общины, там еще недовольных всякой хуетации, блядь, тех же наших же манкуртов, блядь, и так далее. Мы должны будем их ликвидировать уже, как говорится, заранее, как говорится. Оларны күбесен сразу түрмәләргә тыгып ташларга туры килә, блядь, нахуй. Бөтенесен кырып үтереп булмас, блядь. Түрмәгә тыгып ташларга кирәк була. Почему? Потому что пока мы не выясним, блядь, точные, блядь, зачистки наших всех, блядь, врагов, блядь, мы должны будем их, блядь, держать внутри. Только так. И пока порядок не наведем по Башкортостану и Татарстану по, так скажем, оружием, там, по всяким нахрен открытым тюрьмам и закрытым тюрьмам и так далее. Короче говоря, полная, блядь, сортировка, пока людей не произойдет, мы не должны будем вот этих уебков нахуй оттуда выпускать. А потом можно будет их как-то потихоньку выпускать, потихоньку там, и рассматривать их дела, что почем, что они почем вообще. Примерно шлайрак, но вот так, чтобы, блядь, создавать какие-то восстания, провокации и ходки какие-то по улицам, мы однозначно никому не дадим, блядь. Сразу расстрел, нахуй. Шундау. Отып үтерегән, нахуй. Кто-то вышел на шествие, все, отып кына үтерегән, нахуй. Потому что, в первую очередь,
это начало перестройки Башкортостана и Татарстана будет, поэтому нам вот эти всякие на улице с лозунгами, блядь, там, что за хуйня, туда-сюда, вот эта хуйня, если вдруг прокатит там, блядь, если народ не поймет, что это независимость Башкортостана и Татарстана от пидорасии этой, если это не поймут и вылазит, значит, какие-то уебки, которые будут подстрекаться узкожопами какими-то там нахуй, или там евреями, блядь. Поэтому мы должны будем готовы к этому, чтобы полностью истреблять сразу нахуй. И тут нам ни ООН, ни хуй он нахуй, нам не указ, блядь. Нам никто не будет указкой, блядь, что мы там будем делать. Поэтому мы должны будем полностью зачистить до того момента, пока Башкортостан не поймет, что, блядь, они, как говорится, в спокойствии, там уже не будет ни у кого оружия на руках и так далее. Вот примерно вот до этого момента мы должны будем держать. А это вот как раз нам пример того, что, блядь, там ходят какие-то хуёвины, блядь, перестрелки какие-то, бардак какой-то странный, блядь. Но это явно не должно, не в нашем репертуаре. Потому что мы знаем свой еще ебанутый народ, узкомирный нахуй народ, который 500 лет в Манкурстве жили. Они хлеще вот этих арабов будут. Так что имейте в виду. Хезболла против палестинцев в лагере Ярмук. Видеокадры, появившиеся в сети, раскрыли ужасающие подробности ситуации в лагере беженцев Ярмук, где палестинцы в прошлом подвергались унижениям со стороны боевиков Хезболлы. Во время жесткой блокады люди пытались получить гуманитарную помощь, но сталкивались с препятствием и насилием. На записи было видно, как члены Хезболлы не только оскорбляли палестинцев, но и применяли силу, нападая на женщин и пожилых людей. Напомню, лагерь Ярмук, который изначально служил убежищем для палестинских беженцев в Сирии, в период блокады режима Асада и Хезболлы превратился в зону гуманитарной катастрофы. Нихуя себе. Вот эти какие-то войска Хезбулла жестко отталкивают, блядь, всех подряд, блядь. Вот теперь мы понимаем, кто такие, блядь, всякие Хизболлы, блядь, всякие вот это шиитские хуйни, блядь, нахуй. Теперь мы понимаем, блядь, кто там, блядь, хороший, кто плохой, блядь. Поэтому, блядь, я всегда говорил, блядь, мы, когда, блядь, орут эти дагестанцы, вот, Палестине хуёво, туда-сюда, үзләрі нахуй, блядь, у разбитого корыта, главное, блядь, у путинососов живут, блядь, нахуй. Они, блядь, про палестинцев беспокоятся. Я хуею над такими дагестанцами, блядь. И вот, я всегда говорил, пока, блядь, Башкортостан, Татарстан независимый не будет, нахуй, нам ни до Палестины, ни до Сирии. Поймите это. Пока узельны, нахуй, не решишь, блядь, проблемы, нехуй лезть куда-то в ебеня, блядь, грубо говоря, в Африке, блядь, нахуй. Это не наше, нахуй, дело, блядь. Вот и все. Потому что, когда у тебя там, блядь, Башкортостана, Татарстана будет пизделово, нахуй, никто из них не придет. Поймите, никто не придет. Это, я не знаю, что должно случиться, чтобы они оттуда пришли. Так. Так, перемены в управлении Сирией, новые шаги правительства. В последние дни сирийское правительство приняло ряд важных решений. Переименование большинства государственных больниц, в названиях которых упоминаются члены семьи Асада. Распуск нынешнего совета попечителя сирийского фонда Амана и прекращение всех полномочий предоставления его прежним членам. Само собой, вот насчет, видите, имена какие-то, да, ведь безда это однозначно сразу будет, нахуй. Безда даже тут менять имена, не то слово имена, нахуй. Язык меняется у нас в первую очередь. Башкортостан, Татарстанда, смена языка, оно и приведет к смене имен, блядь, смене, блядь, улиц, нахуй, смене всего, нахуй. Одним махом только, одним махом. Но это будет происходить вообще,
все второстепенном виде. Они прям это сейчас начали, это нахуй. Как будто башка проблем биткен кебек. Смена всего названия, это придет, когда, я вам скажу. Это когда начнем печатать книги. Башкирт һәм татар телендә книги начнутся печатать, а до этого, до книг еще, надо напечатать дохуя паспортов. Вот в чем наша задача. И денег, в конце до концов, блядь. На какие деньги мы будем там расплачиваться, блядь, чтобы что-то переделать. И потом уже, блядь, нахуй, переименование, нахуй, название магазинов, переименование, нахуй, брендов, блядь, и так далее, нахуй, рынков и так далее. Вот, вот. Поэтому я считаю, что оставшиеся все магазины с продуктами, все это уже как бы завозиться не будет ниоткуда. Оно не будет откуда-то завозиться. И поэтому вот этот момент будет самый переломный момент. Башкортостанда, һәм Татарстанда. Вот это мы должны не забывать. Безда будет мощный такой, блядь, такой перепад, блядь, так скажем, вот как вот в Сирии. Ну, и поэтому я считаю, что здесь однозначно нужно будет все қойда теге буғдай теге бүтін әйбір нәрсеге бізде тұра Башкортостан, Татарстанда, это все нужно будет переработать в себе на муку. Если уж не будет хватать это всего, нам явно нужна будет помощь Казахстана, чтобы оттуда зашло нам питание Башкортостан һәм Татарстан үшін. И, конечно же, если они захотят, и по другим районам тоже раздача, она должна будет происходить вот таким образом. Потому что для начала, чтобы нам забить прилавки магазинов и народ успокоить, как говорится, не паниковали они, хуйней не маялись, тихо, мирно дома сидели, нам нужно будет в первую очередь забить полки магазинов. И в идеале, я думаю, нужно это все сделать бесплатно, чтобы народ то, что им нужно, пришел по каким-то там пунктам, раздача должна быть, понимаете, там на семью, адам башина мой, там это, я думаю, это все нужно будет раздать. Вот как вот я хожу, как по социалкам бесплатно дают, того. И вот таким образом мы тоже должны будем раздавать народу Башкортостана с Татарстаном, пока, ну и, конечно, каждый в своем регионе, пока не нормализуется магазинная система, базарная система. И я думаю, вот как раз-таки в торговле, как бы я шарю, эту тему мы сделаем в базарном эквиваленте. Магазины пока не будут нахуй работать. То, что в магазинах есть, все это, само собой, народу раздадим. То, что останется. А вот базарда как раз-таки сделаем базарную систему, чтобы базарда могли люди, как говорится, что-то себе покупать. Вот базарный, там, грубо говоря, блядь, бахчевой сезон, что-то в этом роде. Потому что пока мы магазины, блядь, в свои руки возьмем, базарда, частники, люди должны как-то между собой покупать, продавать туда-сюда. Короче, вот эта тема пока будет тоже неконтролируемая. Мы его налогообложением ничего не будем ставить. Просто главное, чтобы была тишина. Нам не нужно паника, нахуй, вот это, блядь, всякое вот это крик, шум, блядь, нахуй, что мы будем жрать, блядь. Мына шу яғын тоже ойлап қойға керек, потому что біз бит енді қолда автомат, біз бит енді соғыш нәрсәсінде болабыз, системасында, понимаете? И у нас полностью бүтін Башкортостан и Татарстан на ушах пока в этот момент будет, понимаете? Весь будет на ушах, весь военный будет, весь такой, понимаете? И вот такая тема будет. Поэтому в первую очередь халық аш булмаска тиеш. Ачлыгын туктатсак халыкны, үкіріп бүрекебе йөрмәсәләр, все будет нормально. В первую очередь еда. В первую очередь еда. Поэтому, само собой, Казахстанны мы сюда 100% мы должны будем подключать, потому что первые завозы помощи, я думаю, придут с Казахстана. Другого у нас соседа не будет, потому что везде враги будут. Точнее, блядь, везде это избавление от русификации будет. Поэтому там у них у самих, блядь, шаром покатить будет все. Шулай. И что потом, что они дальше делают? Роспуск нынешнего совета попечителей Сирийского фонда Омана и прекращение всех полномочий, предоставленных его прежним членам. Роспуск, блядь, у нас всего сразу будет, блядь, всего нахуй. Они сами как крысы убегут, само собой, но мы их будем искать.
Это, я не знаю, что за фонд Аман, блядь, но у нас фонды, хуёнды, ничего не будет прокатывать. У нас все, как крысы сбегут, оставят как есть, блядь. Нам просто надо будет прибрать их и в свои руки. Вот и все. Так, объединение департамент таможенной службы, департамент по борьбе с контрабандой. Насчет этого, блядь, блядь, это тоже рано. Это рано. Это, прикиньте, вот они только месяц там тусят, они уже, блядь, таможню думают, контрабанда. Блядь, я о чем говорю до этого? Торговля, базар, вокзал, это все не будет пока контролироваться. Это пока нахуй нам не нужная вещь. Главное, народ должен быть сытый. Қойдан кіреді товар, бизнес сикмеске тыш. Казахстан, если завезет товар свой, да, если захотят продавать сюда, пусть привозят, как говорится, и разбирается эта рыночная экономика с нашими, как говорится, вот этими рыночными людьми, которые, как бы, они же где-то работать должны, торгуют, где-то что-то. Вот пока будет вот такой, блядь, бардак, блядь. Варианта другого нету. Это хуйня, это все. Это второстепенное. Так, замена директоров пограничных пунктов. Насчет директоров, ну, это понятно, окей. У них есть уже какое-то государство, и у них как бы чуть по-другому это выглядит, поэтому, а у нас нету государства, у нас нету военных, во-первых, поэтому у нас, как выводом паспортов, также у нас должны выводиться, блядь, военные и менты. Понимаете, у нас еще это дохуя. До него тоже, но само собой, как мы, как муджахеды, которые зайдем в Башкортостанга, Татарстанга, вот мы и будем и ментами, и полицейскими в одном флаконе для начала. А потом уже мы, создав парламент и Курултай, после этого мы будем формировать, кто будет ментом, кто будет начальником, кто будет солдатом и так далее. И это все у нас будет не в тот месяц сразу, блядь, как у них. Алхамдулилля. Сори. Так. Вот, ну, как бы, ну, у них, видите, все готовое, блин, да, а у нас нихуя не готовое. У нас перестройка будет жесткая, потому что у них не надо будет с арабского на другой язык переходить. У них все есть, у них все готовое, просто вот у них смена власти называется, а у нас не смена. У нас именно, блядь, уничтожение и перестройка полностью власти. Не то, что, блядь, нахуй. Искоренение власти у нас идет. Не то, что, блядь, перекинули, как навальнисты думают, наверное, Путина уберем, быстренько сами сядем, а все там готовое. Хуй, блядь, им. Такого нет. Да, блядь, все из нуля надо делать, блядь. Как раз вот эта вся политика, вся исламская сторона еще, вот это все еще у нас еще будет только перестраиваться. Все новое будет. Лобишься. Бойцы бригады Аль-Касам ликвидировали солдат израильской оккупации в районе востока Джабали на севере сектора Газа. Понятно, понятно, понятно. Ну вот, примерно желаю, да. В Сирии обсудили проблемы туристических агентств, занимающихся хаджем и умрой. Важная встреча произошла в провинции Даара, Сирия, где директор бюро по политическим делам собрал владельцев туристических агентств, специализирующихся на организации паломничества к Мекку, хаджа и умра. Целью встречи стало обсуждение текущих трудностей, с которыми сталкиваются компании, и поиск решений для успешной реализации программы хаджа в этом году. Ну, это тоже явно у нас это не первое, это нас это не волнует, такие вещи, пока в данный момент сразу. Блокада Ярмука, голод под контролем режима Асада и Хезболлы. 8-летняя давность, охренеть, какой худой мужик, трагического события в лагере Ярмук в Дамаске вспоминается сегодня как болезненная глава в истории палестинского народа. Отрывок, снятый в тот период, показывает палестинца, страдающего от последствий голода. Вызвана жесткой блокадой, организованной шиитской осью сопротивления, в которой входят ливийские Хезболла и иранские вооруженные формирования. Более 300 тысяч палестинцев, оказавшихся в ловушке в лагере, подверглись не только обстрелам, но и массовому голоданию, организованному под эгидой шиитской осью сопротивления.
يضحك عليك يوم لا يوم ايه صحن خبز صغير يضحك عليك. الحاويات ما فيها ناكل نضرب بيتنا العالم عم يدور على قيمة الأكل عم نروح المجابر عم ندور على الأكل ما في أكل عنا عم نموت من الجوع من يومين دخلت وقعت من فوق لتحت من قلة الجوع ما في أكل ما عم نمرق عم ناكل حشيش عم نلملم حشيش ما Как этот траву, корни жрут, прикиньте, жрали. عم ندور ما حدا عم يعطينا أساس في بدنا نفتح الطريق ما فتحوا أساس بدنا نفوت معاناة ما فاتوا افتحوا الطريق خلينا نروح. Вот теперь я примерно понимаю, что за хуйня это Хезболла и всякая вот эта поеботина в Палестине. Это просто нахуй. Пришли в палестинскую землю, вообще левые люди, создали войну, блядь, с этими пидорасами, яхудами, подставили этих палестинцев, кинули их, и еще, блядь, в Ярмуке, если так понимаем, мучили их, блядь, голодомором. Получается, этим пидорасам, блядь, нахуй, не палестинцы нужны. Этим пидорасам просто нужен был плацдарм и причина, чтобы воевать с этими ебаными, нахуй, яхудами. И считайте, блядь, и яхуды, и вот эта поеботина, которая к ним пришла, та же система, нахуй, против обычного народа, блядь. Это то же самое, что сейчас можно так представить, блядь, Путина, который, блядь, воюет, блядь, в Мали, да, был гондон, блядь, который, блядь, нахуй, сталкивает, нахуй, в лоб, нахуй, малийских людей, которые за французов, которые защищала Франция всю жизнь, и которые, блядь, копает золото там, блядь, допустим, за себя, за Францию, а тут приперлись туда, блядь, путинская хуета, блядь, в Мали, блядь, взяла, блядь, под контроль какую-то часть других повстанцев, и которые пошли против этой французской темы, нахуй, против тех людей обычных, которые, блядь, жили спокойно себе нормально. И тут сформировалась вот такая поеботина, нахуй, повстанца. Третья шайтанская рука, да, так скажем, между двумя другими появляется еще третий, который хочет урвать у этих двоих, блядь, еще что-то, блядь. Вот такая же хуйня. Здесь, получается, нахуй, интерес всего лишь был, блядь, этого Ирана, блядь, шиитов, гондонов, блядь, а пострадают палестинцы, обычные палестинцы. Понимаете смысл какой? Поэтому в нашем понимании Башкортостан, блядь, Татарстанда, это можно тоже сравнить, это тоже можно в каком-то понимании сравнить того, что воюет, блядь, Москва с Украиной, а умирает башкортлар хам татарлар. Такая же хуйня. Только тут, получается, нападения от нашего нету. У нас просто быдло народ сам по себе идет просто умирать. Вот и все. Вот шунды хуйня. Вот безда полнейшая, блядь, абсурдная ситуация даже. Если так подумать, блядь. Там в Палестине реально долбят нахуй обычных людей, а безда долбоеблар едут долбить просто украинцев. И в тот же момент сами еще под гребенку попадают нахуй, и сами в местных штурмах умирают, блядь. Вот, видите, какой бардак, блядь, в голове. А это людям под другим соусом преподнесли, блядь, что, блядь, Украина, да, нацисты, и как эти дагестанки, женщины с тюряги, если помните, да, в начале эфира, орут, едут, блядь, нахуй на войну против нацистов, блядь. Ну, это пиздец. Это пиздец, нахуй. Это пиздец. Не то, что, блядь, нахуй, народу на улице, блядь, этими зомбо-телеками промыли, блядь, а еще, блядь, в тюрьме их хорошо промывают, блядь, тюремщиц женщин, блядь. Понимаете как? Охуеть. Шуларга, блядь, я не знаю, в Дагестане будет жесткая война, мне кажется. Потому что в такой степени там народ сам по себе не тихий, блядь. Еще вдобавок, если женщины-тюремщицы, ну, блядь, ну, это туганлар, пиздец, нахуй. Потому что Башкортостанда, Татарстанда женщины-тюремщицы, я думаю, ну, до такого степени, мне кажется, они не дошли бы, наверное, не знаю, блядь, нахуй. Чтобы воевать пойти,
Но если вот сейчас это будет какой-то показной вариант, и эти уйдут сейчас, и пойдут там, начнут сейчас, блядь, селфи туда-сюда, и вот после этого, наверное, Башкортостан, Татарстан тоже возьмет такой пример, блядь, и начнет Хабиров Гандон, блядь, высылать наших. Вот что за хуйня. Поэтому самое обидное, мында беләсезме, без ирләрне кулыбыздан кутак иш килмәгәне, блядь. Безне хатыннарга сугышка барып үлә торган булса, это пиздец. Мы вначале говорили, что медсестры поедут подстилками нахуй, а здесь уже, блядь, эти пидораски, получается, едут, блядь, в руки брать автоматы. Если так посмотреть на это видео, нахуя они туда едут, блядь. Вот примерно такая хуйня. Явно на стрельбище и так далее будут готовить их. Ну, тяжелый случай, так скажем, блядь. И в то же время какое-то позорище, блядь. То, что мы, как мужики, мы не можем, блядь, нахуй дать отпор за своих баб, блядь, выступить против Москвы. Аж того, что, блядь, нахуй в Дагестане нехватка, что ли, мужиков, что ли, блядь, или что, блядь, и поперли женщины на войну, блядь. Ну, это пиздец, нахуй. Не говоря, что Башкортостан, блядь, Татарстан, да, есть такая хуйня, возьмется в дело. Так, желаем, да. Блядь, там надо, сука. Давайте перейдем уже от этой темы в другую. Вот будем этот Лига свободных наций. Давайте посмотрим, что тут новое, что-нибудь есть. Попутное. Так, депутат Госдумы РФ Марков заявил, что контролируемое русскими истребление коренных народов на имперской войне это лучше, чем если бы эти народы воевали против московской власти за свои государства. Логика Маркова. Не позволим власовщине разрушить Россию. Оргкомитет Общероссийского патриотического форума «Единство народов. Сила России» выражает свою глубокую озабоченность активизации группы, именующей себя Форумом свободных наций «Пост России», которая выросла из скандального известной Лиги свободных наций. Мы, патриоты России, решительно отвергаем любые попытки раскола нашей страны, предпринимаемые так называемым форумом. Ебанутые нахуй. Этот проект представляет собой опасную провокацию, финансируемую нашими западными партнерами. Под предлогом свободного народного главари сепаратистов Пономарев, Мизерин, Закаев пытаются раздолбить Россию на десятки мелких образований. Вот видите, про Пономарева написано. Пономарев, Мизерин, я не знаю, что такое. Закаев, понятно, Ахмад Закаев. Пономарев нам нахуй не нужен. Мебезин до этого уже говорил, блядь. Пономарев, Илья Пономарев, вспомнил, блядь. Илья, блядь. Илюша нахуй. Безга нахуй не нужен, потому что это из той категории, которая, блядь, сейчас просто прикидывается, нахуй. А в оконцовке этот гандон Пономарев, блядь, скажет, блядь, ой, блядь, туалар, наверное, мы будем империей все равно, нахуй. А мы просто хотели через вас, через вашу силу, вашу тупую голову, нахуй, просто снести Москву, блядь. А потом вы будете все равно под нами, нахуй. Вот примерно из этой басни. Закаев пытается раздробить Россию на десятки мелких образований. В рамках своих бредовых фантазий эти деятели уже выдумали десятки независимых государств, среди которых Ичкерия, Кавказская конфедерация, Идель-Урал, Свободная Тыва, Башкорт, Свободный Дагестан и другие, включая такие сказочные образования, как Соединенные Штаты Сибири, Новгородская республика и Ингрия. Их иллюзию обделили о независимых образованиях — это чистой воды предательство и прямой путь к международной войне в хаосе. Вот этот момент Соединенные Штаты Сибири меня вообще убивает нахуй. Сібір бетінде, мен бетінде айтылды, бұл Қазақстанның жерлері. Қазақстанның жерлері. Никакой Сибирь не будет. Понимаете, никакой Сибирь не будет. Я о чем говорю, блядь, всегда, что Башкортостан возьмет, для чего возьмет? Пермь и Коми, для того, чтобы вот таких нахуй регионов не было. Соединенные Штаты, Сибирь, блядь, что за хуйня, блядь? Это все земли Казахстана. Поэтому, блядь, нахуй, вот это рядышком мы только видим Казахстан.
Вот за Челябинском мы видим Казахстан. Выше там видим какую-то там республику. Не помню, что за республика. Вот так. А выше мы сами разберемся. Коми, хуёми не будет ничего этого, блядь. Будет оно внутри нас. Внутри нас будет оно. Нихуя оно не будет торчать, нихуя оно не будет отдельным и так далее. Оно будет внутри нас. И, как говорится, обеспечение всего будет вестись через нас. Через нас. Потому что, нахуй, потому что, если оно будет вот таким образом, как бы выводиться в типе, так скажем, другой регион, вот как они говорят, блядь, свободная Тыва, ну хуй с ним, свободная Тыва, понятно, свободный Дагестан, понятно, Идель-Урал, ну понятно, но Идель-Урал тоже мы не будем нихуя Идель-Урал, блядь. У нас, если захотят те, кто рядом, блядь, будут под нами, мы над ними не будем. Поэтому Башкортостан сам по себе будет огромная земля. Чтобы нахуй именно лидировать нахуй по масштабу. Чтобы на нас никто уже больше никогда не мог рыпнуться нахуй. И Татарстан рядом, если захочет, вот по моей стратегии могут продвинуться до моря. До океана вот этого новой земли. Если захотят. Не хотят, останутся в своем квадрате нахуй. Вот и все. И еще снизу их подожмут до Самары, Казахстан. Вот так примерно так было. По-другому никак. И мелкие вот эти ульяновские там, говорят же вот эти места, не будет нахуй этого ничего, блядь. Не будет нахуй. Ульяновский тоже разберем, блядь, нахуй. Он тоже куда-то туда-сюда отойдет, блядь. Явно он тоже, вроде бы, если он низко, как Оренбург, он тоже отходит к Казахстану. Главная задача наша, блядь, біздің қырда урыс мына шу кусокларын, регионларын юғалтырға. Вот наша задача. Никакого куска регионов не должно быть нахуй. Ничего. Кстати, она уже, короче, скидывает этот. Жума ведь бүгін, туғанлар уже жума. Жума мубарак бүтінігізге. Шулай. Короче, этот РФ Марков, это все, забыли про это. Так. Идем дальше. Вот что-то Айсена слова. Ну-ка, Руслан Айсен что сказал? Мы должны делать все, чтобы нас не отождествляли ни с Путиным, ни с его системой, ни с той преступной войной. Путин погружает всех в страшный ад. Он сидит в бункере, ему ничего не угрожает. Этот диктатор готов жертвовать людьми с двух сторон, с украинской и с российской стороны. Ему не важно, какие это граждане. А вот если бы Татарстан был суверенным, свободным, то, естественно, он бы не то, что не поддержал эту войну. Новая статья Руслан Айсен на нашем сайте. Понятно. Я дополню это высказывание его. Не то, что, как он сказал, отождествляли не с Путиным, туды-сюды, короче, не сравнивали, да, мы нас с Путиным, блядь. Само собой, Башкортстанны, һәм Татарстанны, безне, бүтін дөньяга таким, ну, так скажем, макаром, масштабом нужно будет вывести, что без никак урыс түгел нахуй. Без урыс түгел нахуй. Шунага айтам бит инде, без максимально Башкортстан белән Татарстан эченнән урысларны полностью сыгып чыгарабыз, полностью. И пусть катятся нахуй куда хотят, блядь. Главное, останутся те, которые поддержат нашу независимость. Какая-то сука вышла, расстрел нахуй на месте, блядь. На месте нахуй, в лобовуху нахуй. Потому что безге, он кутак башлар, блядь, киряге түгел нахуй. Вот как я рассказывал, вот эти, сука, в Палестине, в Сирии, вон всякая хуйня выбегает, да, сейчас вот у них зачистка идет. Вот такая хуйня будет. Вот явно, блядь. Вот эти будут, как бы, псевдо-узкая община будет бегать и так далее. А ну, вот такая всякая херня будет бегать, и мы должны будем, как говорится, от них избавиться однозначно. Что тут еще интересное можно почитать? Ну, видите, тут все про Азербайджан. Азербайджан постоянно пишут, блин, заебали. Так, я не виноват, это Минобороны виновна в гибели людей. Так. Так, ладно, нахуй тоже. Хуйня какая-то.
Ну, тут опять эти. Ну, тут тоже какая-то хуйня, ничего нового нету, блядь, что тут? На Кубани уроженцы Башкортостана довели до самоубийства украденного украинского подростка. Нихуя. Детдомовца Александра Якушенко насильно вывезли из захваченной Токаревки в Херсонской области в Краснодарский край. Тогда ему было 16 лет. Якушенко неоднократно пытался вернуться в Украину, поэтому у него отобрали украинский паспорт, чтобы он не мог покинуть пределы РФ. В Краснодарском крае Якушенко передавали несколько семей. В конце концов, ее приказали передать детский период семейного типа семьи Натальи или Геннадия Лукашенко, уроженца Башкортостана, переехавшего жить на черкесскую землю. По словам Геннадия Лукашенко, Якушенко жил у них всего лишь месяц до своего 18-летия, они никак на него не влияли, только кормили. А когда он стал совершеннолетним, то они якобы уже не несли за него ответственность. Украинская сторона уже занесла благодетелей в список сайта миротворцев. Ну понятно, да. Короче, вот о них, значит, я в тот день только слышал об этом, теперь вот прочитали. Ну вот, давили, короче говоря, давили человека, блядь, 18-летнего до того, что он суицид сделал, блядь. Понятно, блядь. Ну потому что нахуй, вот, это пидорасы 66-го года и та мандалошка 71-го года, блядь, как эта жирная свинья. Получается, эти люди давили его, чтобы он ебанул себя. Ну явно, блядь, мозг ему, наверное, выносили о том, что, блядь, в Украине нацисты, туда-сюда, ты русский, ты русский. Нет, я не русский, я татарин. Типа как из этого мультика, нахуй, да, ведь, получается, прикола. Поэтому также, наверное, его, блядь, пытались сделать, переделать от украинцев в узкий мир. И получилось, вот получилось, нахуй. Самоубийство совершил военнослужащий из Бурятии, блядь. 33-летний Владимир около недели назад покинул свою танковую бригаду, чтобы увидеться с родными перед Новым годом. Ее ввели в Сочи в розыск. Повидав близких, мужчина совершил суицид в сенях дома его тети в селе Тунка, оставив предметную записку. Всем привет, Димон, Макс, Игорь, дети мои дорогие, простите меня за такой слабый поступок. Я очень устал, я больше не смогу держаться все в себе. Уходил в самоволку, потому что хотел увидеть вас. Прощайте, не ругайте меня и не осуждайте. Ебануться, блядь, нахуй. Ну, джаханнамин, да, джаханнам. Он такие шлярга, ну, явно уже, блядь, как-то узкожопый бурят, Владимир какой-то, узкожопый, короче. И безбожники ебаные, нахуй. Так. Александр, блядь, вы же не сможете. Чего не сможем, блядь? Сені тотопсегерга, что ли? Сможем, не боись. Адресың на яз, хутагбаш. Приедут, нахуй. Разберутся. Пештриганский тебе сделают, нахуй. Башкортостаннан. Пиши адрес, уебок. Так. Слово независимость слушала от мамы. Саха сможет продать миру даже холод. Мифы русских либералов. Интервью с представителем движения за независимость Саха Раисы Зубаревой. Ну понятно. Все, короче, туганлар, все, старье, блядь. Всякое нахуй. Будем идти дальше. Потом выйдем, иногда как смогу. Выйдем завтра, пусть завтра. Вот, ну-ка, давайте, татарский разведчик, давайте пройдемся. Это Кашаповская, Басута, нахуй. Из этой категории. Минниханов заявил, что за все платить дважды. Минниханов заявил, что за все платить дважды. Это новые возможности для татар. Сегодня он презентовал открытие платной трассы Алексеевская-Альметьевск, пообещав, что это поможет с комфортом добраться до места назначения, разгрузить имеющие магистрали. Каких-то жалких 145 км трассы строили целых 17 лет, потратив 102 миллиарда бюджетных денег, а теперь требуют еще и взимать плату с проезжающих. Обычно таким занимаются участники. Они
все строят, а затем берут плату за проезд, а также обслуживают трассу по мере необходимости. В Татарстане все иначе. Сначала за бюджетные деньги построили трассу, постоянно затягивая стройку и распиливая бюджет, а теперь хотят взять с народа еще больше денег. Более того, стройка регулярно откладывалась как раз из-за недостатка финансов в бюджете, нехватка у Татарстана, который более 71% своих доходов отдает Москве. Ну вот опять-таки, это вот кашаповская из касапской категория людей, блядь, разговоры как бы, ну так скажем, ни о чем, блядь, нахуй. Біз бетін туғанлар, это уже неинтересная тема, там, Башқұртстанда юллар yok, батқағанда, біз біләбіз. Мында распил, блядь, дорог, біз біләбіз, нахуй, что Татарстан, блядь, уже, блядь, я не знаю, как появилась эта ГИБДДшная коррупция, нахуй, с тех пор, блядь, выставила нахуй камеры, блядь, Татарстан юлында, блядь. Вся пидорасия знает, что самые пидорасические менты нахуй в Татарстане, самые пидорасические камеры в Татарстане. Все испытание проводила все в пидорасии Татарстан. Все камеры классные нахуй, штрафы классные нахуй. Все. Это мы все знаем. И исходя от этого, это, как говорится, не нонсенс, чтобы нам, блядь, что-то, блядь, втирать. Шунарга, Дуслар, мы одно от этого толк можем взять, только что дороги, если не раздолбаем по дороге, когда мы будем воевать с этой Москвой, блядь, останутся нам. В конце до концов, вот эти дороги, если они вообще нормально выложенные, нахуй. Если уж нет, блядь, как говорится, придется опять ложить эти дороги, расход, нахуй. Вот и все. Вот. Они, как говорятся, Кутак-Башлар просто, блядь, хуйней страдает. Типа, строя хорошие дороги, в то же время, нахуй, делая расход, блядь, больше, дальше некуда, блядь, больше это нужного, да, расход делают, точнее, да, хотел сказать. Онда может эзрак такитерге, а олар, блядь, 100 мәртә нахуй распиливали, говорят, видите, блядь, бюджет. Поэтому мы должны понимать, что Башкортостан, блядь, Татарстан на одном вот таких, блядь, вещах, новостях зацикливаться не должен. Наша задача, чтобы в первую очередь дойти, как говорится, до той цели, чтобы мы избавились от Москвы. Вот наша цель. Вот наша цель. А так, вот так рассказывать как новости, да, можно, но порой уже, я так понимаю, уже надоедает такие новости, потому что эти новости, ну, такие, чисто, блядь, просто, блядь, ну и шетто ухода кише, и все, блядь. И ему ни тепло, ни холодно, им похуй, блядь. Вот которому сейчас, манкуртскому народу Татарстана и Башкортостана, которые там живут, им похуй. Дерут их, блядь, не дерут с них, и, блядь, им похуй, понимаете? Им даже, блядь, нахуй, до пизды, если умирать просто в Украину ехать, им же похуй. А им какая разница за дорогу платить, не платить, да им до пизды это все. Это вся новость до пизды. Они болеют зомбоящиками, блядь. Вот и все. У них задача 210 тысяч, которые им хотят заплатить, за то, чтобы они подключили контракт. Вот и все. Вот за это они голову, как говорится, ломают. Вот тут что за хуйня опять? Ринас Губайдуллин, 18-летний парень из татарстанского села Нуса, подписал контракт перед 19-летним, чтобы помочь семье. Спустя 2 недели он оказался на фронте, а через несколько дней, 4 марта 2024 года, погиб. Ну вот про него, наверное, один раз говорили. Тоже слышал. Посмотрите на фотографии. Твари уже совсем потеряли берега. Отправляют на войну детей, заманивая их обещанием легких и быстрых заработков. Ну да, 18 лет, а на рожу, блядь, еле 15-16. Мать что-то говорит. Здравствуйте. Помогите, пожалуйста, найти сына Губайдуллина Риназа Газизовича. 17 марта 2005 года. Что, копия на маму похож? Пиздец. Найти. Это и не та женщина, у которого 4 сына, это 4-й сын, блядь. Ну явно вот она, блядь. Вот он. Ринас, блядь, наверное. Который из 4 сыновей отправила, блядь, одного мелкого, точнее, сам он попёрся. Вот, ну, шел из этой категории, мне кажется, блядь. Шандехаль, мы же об этом уже говорили вроде бы один раз. Рахат Дунья. Так, жизнь стала лучше, жизнь стала.
Вот, жизнь стала лучше, жить стало веселее. Вот Татарстан. Рейс этот долбоёб, блядь, Миниханов подписал указ о повышении тарифов ЖКУ, блядь. Их поднимут на 17,5% в небольших городах и населенных пунктах. В Казани, Набережных-Челнах, Нижнекамске и других крупных городах тарифы увеличатся на 22,3%. Ранее планировалось поднятие тарифов в 2025 году, но, видимо, дела в стране будут совсем хорошо. Мына көрдіңізме? Мына ничек, получается, будут, так скажем, воевать, будут закрывать дыры нахуй в бюджетах. Вот. Понимаете, блядь, у Набиуллиной и у Путина всегда есть нахуй отмазки, блядь. Всегда найдутся откуда содрать, откуда взять, блядь. С народа. Лохи же живут, блядь. В Башкортостанда, Татарстанда, да. Да по всей пидорасии. Одни же лохи живут. Вы же никогда не восстанете, нахуй. И не русские не восстанут в лаптях, потому что они по жизни. И наши даже в кожаных сапогах не могут восстать, нахуй. Вот наша минусовая статистика, блядь. Что мы быдло, блядь. Быдло. Понимаете? Из этого быдло народа, блядь, кого вы хотите поднять, нахуй? Поэтому мен sizga aytam bitinda. Туғанлар, Башқұртстан һәм Татарстаннан шыққан ирлер 30-дан елге хәтле. Мына bizgina можем переворот сделать. Только мы. Только мы. Больше никто. Только мы. Безгә күп кеше кирәге юк. Уралашып йөрмәсен аяк астында, блядь, нахуй. Безгә конкретный кешеләр кирәк, которые конкретно дойдут до Москвы, соберем, как говорится, этих пидорасов, напялим в памперсы, блядь. Поставим, блядь, как говорится, всех раком, грубо говоря, блядь. И, как говорится, котик киляют спокойно, блядь. Понимаете? И потом уже будем разбираться по своим территориям. А так нет. А так, не знаю. В этом нищенском пространстве мы так и будем жить, блядь. Ай, блядь. Ну вот, ну-ка вот интересно, блядь. Нам пишут, блядь. Вот, поражаюсь. Кто им пишет? Вот у татарского разведчика опять болезнь, как у Габасова, оказывается. Ему пишут. По муфтию Самигуллину. Ну, чисто из-за фамилии мне интересно стало. Давайте поймем по этому пидорасу. Миним яшта видно, хуттак баш вроде 85, блядь. По муфти Самигуллину тут нужно понять, его шкурный интерес тоже есть. Сейчас русские назначают в регионы типа Пензенской, Саратовской и т.д. области мул не татар, а таджиков и другие народы. В исламе нет различия наций. Чтобы татары не могли соорганизоваться через мечети. В Татарстане и Башкортостане духовное управление мусульман держат татары и башкиры. Они не позволяют русским назначать муллами, мухтасибами и мусульманскими чиновниками ни татар, ни башкир. Для этого татарский муфтият говорит, что здесь муллы должны знать татарский язык. Чтобы хутбы на татарском вели, надо знать татарский. Другие народы не знают татарский, поэтому их не допускает татарский муфтият к кормушке. Не допускают стать муллами в Татарстане таджиков, кавказцев. А татары сделали свою закрытую касту татарских религиозных чиновников за счет знания татарского языка. В этом плюс для татар тоже, но их тоже сломают. Скажу дополнение, тут как бы ни о чем нахуй. По муфтию Самигуллину. Хуттак, блядь, еще за нахуй, блядь. Хуйня какая-то. Башкортстан для Татарстанда однозначно. Башкорт теле генә бала. Башкортстанда, Татарстанда татар теле нахуй. Никто нам нахуй не указ, блядь. Никакой нахуй таджик, блядь. Еще кто-то у нас по Башкортостану и Татарстану не будет мулой, блядь. Мы будем подготавливать своих. А Таджикистан пусть готовит своих. Снеся Эмомали этого Гандона Рахмона, блядь. Вот и все, проблем нет. Поэтому, как говорится, как узкожопая система, тактика, мы никогда не будем работать нахуй. Опять-таки из той категории, когда я говорю вам Бош Игю. Бош Игю был маячак. Біз, блядь, нахуй, игдірәбіз нахуй, урысларны нахуй, түпке хатлы нахуй. Олар гана нахуй. Бізге, как говорится, будут кланяться ублюдки. Пиздец. Исчез татарин, принявший православие. В республике Татарстан произошел очень страшный случай. Странный.
Татарин из Башкортостана по имени Миграмов Альфред Рахматуллович, 63 года рождения, отрекся от ислама и перешел в православие. Мужчина переехал в Казань и вступил в один из монастырей, где принял русское имя Алексей. Около года Альфред Алексей не выходит на связь с родственниками, а его местонахождение остается неизвестным. Отчаявшиеся родные обзванивают всех попов республики, но безрезультатно. Явно, блядь, ушел, блядь, крестить всех нахуй, как говорится, своим крестом нахуй в этом, в армии, блядь. Вот туда его отправили нахуй, в окопы, блядь. Тоже, блядь. Все понятно, мандада, все понятно, короче, просто я давно в этих вещах не лазил, ничего особенного нахуй нету там у них, блядь. Так. Вот у меня есть какой-то криминальный Башкортостан, блядь. Ну-ка, что-то. В уголовном деле экс-руководителя Госкомитета по жилищному и строительному надзору Башкирии Артура Давлетшина имеется еще один подозреваемый. Это Алия Насырова, начальник отдела Госкомитета. Она тоже из команды Хабирова, в соцсетях легко найти ее фото с ним. По версии следствия, Насырова получала крупную взятку в 2,5 миллиона рублей от маркетплейса Озон совместно с Давлетшиным за выдачу положительного заключения на их оптово-распределительный центр Благовещенский. Не исключено, что именно Насырова и была основным организатором этой коррупционной схемы. К тому же следствие располагает данными о том, что Насырова вместе с Давлетшиным уже получали ранее взятку в 350 тысяч рублей за подписание заключения по теплоснабжению административного здания в городе Агидель. В отношении Насырова избрана мера пресечения, связанная с изоляцией, сообщила в СУ СК по РБ. Итак, тут интересная вещь. Насчет вот этих коррупционных схем Башкортостанда, Татарстанда будет такая тема. О, тут кто-то пишет. Что-то дофига написали тут. С кем ты собрался воевать, вояка? С тобой, Александр, с тобой. Точи свой нож, кутакбаш. Келіп суям сені, пидорас. Шушқа қиып, оқыртып суям, блядь. Эцекен. Так, сен өзің қайдан? Мен міне Уфадан. Русская община уже у вас. Где у нас? Алга, мужики, сам-то я сыкло. Понятно. Дмитрий Максимчук. Все правильно сделали, только татарла, весь татары и все остальные. Больше всего укращенных татар из казанских, мля. Сулейман нахуй, блядь. Казанские татар крещенные. Айтам битенде, кутак башларга 500 лет гандоном дали время, блядь. Откреститься, нахуй, выйти в ислам прийти. Нет, нахуй, до сих пор Иван да Мария, блядь, цикельнер. И вот. Тут тема, чтобы не улетела, сейчас скажу. Теплоснабжению, подписание заключения под теплоснабжением. Насчет вот этого, туганлар, вот чтобы вот этого отмывания в дальнейшем при нашем нашествии, как говорится, Башкортостанга, Татарстанга не было, отмывания вот этого дерьма, грязных денег по Башкортостану и Татарстану, первая задача наша решить все вот эти гуманитарные, все ебаные проблемы, блядь, ЖКХ, хуеха, вот это все дерьмо раз и навсегда нужно будет решить Башкортостан или Татарстан, да? Чтобы вся отчетная система попадала не в президентскую какую-то ложу, блядь, где оно, блядь, будет опять испаряться где-то, а именно в парламент. Именно в парламент будет приходить отчетность, вся эта отчетность, блядь, куда, чё, зачем, нахуй. Хазар телефонлар бар, бүтін әйбір бар. Как говорится, каждое, нахуй, сделанное дело будет передаваться фото-видео фиксацию. Вот, где, чё, зачем, почему. Каждый шаг. И тем самым мы будем контролировать коррупцию. Если где-то что-то, блядь, не так выяснили, копейка туда-сюда улетела, нахуй, туда-сюда, нахуй, да, ведь все.
подтягивается весь отдел, блядь, донизу, нахуй, до, блядь, бригадира, нахуй, этого, блядь, сука, прораба ебаного, блядь, и оттягиваются, нахуй, до верху, блядь, до, сука, вышестоящих. И всех собрать в одну кучу, нахуй, и, как говорится, задать один вопрос. Кто из вас крысанул, нахуй? На каком этапе? Мы знаем, крысанули, допустим, да? Все, не раскалываются. Всех в одну кучу собрать, засунуть в тюрьму. В тот же момент засунуть в тюрьму. Не ебет, нахуй, министр он, не министр. Таким образом перевоспитание этих долбоебов будет происходить при нашей жизни. И вот там, в этом обезьяннике, как раз мы выясним. А это метод, знаете какой? А этот метод мне запомнился от метода Саакашвили. Когда Саакашвили собрал всех, блядь, мама, я тебя ща выебу туда-сюда, вот таких, короче, мамоебов, блядь, которые, блядь, пальцы веером, блядь, все по жизни, нахуй, грузины, эти бандюки долбоебские, всех в одну кучу их собрал, и они там всех по друг другу порешали, чтобы, блядь, там очко не убирать, нахуй, полы не драть, туда-сюда, и там вот и порешали друг друга, там, типа, я круче, ты круче, нахуй. Тут то же самое мы сделаем, блядь, то же самое, допустим, в каком-то отделе, нахуй, ЖКХ или там, где-нибудь там, субподряде, допустим, какого-то нефтезавода, блядь, или какого-то, блядь, бетонозавода, нахуй. Где-то что-то мы прочухали, нахуй. И там какая-то сыр-бор обстановка пошла. Эти пидорасы сами не сдаются. Все их засовывать в одну кучу, нахуй. И там они сами себя пересдадут. Вот и все. Вот и все. Вот только таким образом мы будем вылавливать, наверное, блядь, коррупционную схему. А так, в идеале, это будет показнуха. Я думаю, если такие моменты будут проявляться, если после того, сколько мы будем говорить, что так нельзя делать, и это проявляться будет коррупционная схема, мы должны будем конкретно на таком примере показать им, и в то же время показать другим, которые придут вместо них, уже как бы эти люди, само собой, если поймаются на такой почве, нахуй, коррупционной, они отойдут от этих работ, каждый. И другим это будет показной, что вот любой, кто захочет пиздануть из бюджета Башкортостана или Татарстана, вы будете вот по таким местам прокатываться. Мына шундай жесткий натиск белән генә без кешеләрне өшкертеп, нахуй, духына духын төшереп, блядь, урынга китереп куябыз, нахуй. От коррупции. Не от того, что, бля, они боялись чего-то, нахуй. Нет, от коррупции, чтобы пиздили, нахуй, как говорится, с умом, так скажем. Если они даже захотят что-то пиздить, нахуй, но они все равно захотят пиздить, блядь, нахуй. Но таким образом, чтобы, блядь, нахуй, понимали, что если они пизданут и поймаются, то лишатся работы, посидят в обезьяннике, подумают, кто кого будет сдавать, ну, это всю процедуру будет проходить, и таким образом они должны будут понимать, что кто, что, как говорится, за что, блядь, нахуй вообще рубился, блядь. В чем там, ну, так скажем, знаете, как цена вопроса. В чем была его цена вопроса, что он теряет работу, позор, нахуй, само собой, блядь. Это, само собой, выставляться будет, нахуй, везде, блядь, фотография, видео, все это онлайн будет проходить даже, можно так сказать. И таким образом, блядь, мы будем вычищать. Это будет как раз-таки метод Саакашвили, в то же время метод Китая, который конкретно, блядь, уничтожает коррупционеров. Вот примерно такая хуйня будет. Чтобы для, ну, наверное, это будет, наверное, первые какие-то десятилетия. 10, 20, 30 лет вот такая хуйня будет, мне кажется. Потому что потом дальше уже народ привыкнет. Уже пиздить не будет. И научится жить на свою зарплату. Примерно так. Так. Ну, вот этот пример, конечно, меня убивает тоже, блядь. Убийца Анвар Масалимов,
который, по данным СМИ, вышел на свободу на днях, освободился еще в ноябре 2023 года из ИК-9. Об этом сообщил председатель общественного наблюдения РБ Олег Галин. А тем, что он стал первым осужденным, кому в России заменили смертную казнь на пожизненное заключение. Насчет вот такой хуйни. Допустим, маячелы какие-то, блядь, ебанутые, если повылазят, особенно, блядь, после этой ебаной войны, они нам оставят вот таких маньячел. Они же не будут все передохнуты, блядь. И вот из этой категории маньячел вдруг, как говорится, Башкортостанда, Татарстанда развеется, развеется, блядь, развиться. Вот такая херня. Кубаев китсалар, эцеккенлер. Я предлагаю сразу нахуй оларны отып кына үтереге. Бош сыгып та утырага түгел. Допустим, где-то поймали нахуй, поймали на каком-то деле нахуй, насиловал кого-то, блядь, детей там или что-то там нахуй, хуй поймешь. Не надо его нахуй сажать пожизненное, блядь. Почему? Потому что это, так скажем, блядь, мусор общества. Мусор общества нахуй должен сразу истребиться. Поэтому к этому моменту мы должны подготовить конституцию, что такие вещи сразу будут караться. Бош себе будет нахуй. И это не будет волновать нахуй ни ООН, ни Америку, ни других нахуй. Не должно нахуй. Вот такие вещи уже другие страны не должны будут лезть нахуй. Накосячил, убил человека. Все, сам ты уже сдохни, блядь. Вот примерно такая система должна быть. Вот примерно такая. А вот тех, которые, блядь, нахуй, при какой-то потуине, блядь, непонятной, убивают друг друга, блядь. Ножовщина, блядь, или что-то в этом роде. Ну, не маньякская система, да, ведь. Но такие системы можно рассматривать по каким-то уголовным судам, блядь. Вот такая тема уже, как бы, я думаю, рассматривается, потому что это, так скажем, ну, так скажем, блядь, не маньякское дело, да, так скажем, наверное, блядь, так мягко выражено, блядь, а какое-то вот просто насилие другого человека другому, да. Мы же не можем, блядь, его, блядь, ёбнуть сразу и также убрать его из жизни, да. Может, он как-то в дальнейшем образумится и так далее. А вот маньяк вряд ли нахуй образумится, блядь. Маньяк не образумится, потому что явно этот маньяк может быть... какой маньяк? Или женский, ну так скажем, на женщин, или на мужчин маньяк, или на детей. Это уже как бы не по-мусульмански. Это уже какой-то не такой человек, блядь, больной нахуй. Поэтому он да больной керегі yok. Он бары хатыны да булмый, блядь, нахуй. Или болса да айрылган була. И поэтому, блядь, ущерб нахуй. Ущерб государству, блядь. Вот и все. И как бы, да, люди могут сказать, это же, блядь, лишение людей, лишение нахуй ихней жизни начнет. Ну, вот так люди начнут говорить нахуй. Да похуй нахуй, лишение, не лишение, главное, блядь, нахуй, зачистка, блядь, вот этих всяких тараканов, вот таких, как говорится. Как Путин говорит, движуха надо же, блядь, нахуй, это движуха будет нахуй в ихнюю сторону. Примерно так. Так. Что тут еще такое? Сверхъестественное. Вот, допустим, вот пример такого. В Зилаерском районе мужчина признан виновным в покушении на убийство путем поджога дома семьи с малолетним ребенком. Непонятно, что он там сделал, блядь. Как установлено следствием и судом, ранним утром 11 марта текущего года мужчина, находясь в состоянии алкогольного опьянения, на почве ревности решил убить свою бывшую сожительницу, ее 3-летнего ребенка, ее бабушку. Ну это маньяк нахуй. Это маньяк, блядь. Это явно маньяк, блядь. Такого человека, я думаю, нахуй судить не надо. Вот это уже маньяческое дело, нахуй. Потому что из-за ревности, нахуй, заебенил 3 людей, блядь, нахуй. Тройное убийство, нахуй. Сразу
кастрировать нахуй и в лоб, пуля в лоб нахуй. Вот примерно шулай, потому что, если у нас будут такие законы, я считаю, блядь, вот этого дерьма, которое они будут делать, нахуй, реально уменьшится. Реально. Потому что при путинском, блядь, режиме, нахуй, это ебаном, сраном режиме, нахуй, им дали выходить. Понимаете, блядь? Это уму непостижимо, нахуй. Даже в Европе и в Америке такое не работало. Я не знаю, я не слышал такого. Вы где-нибудь слышали такое, что выпускали тюремщиков на войну, блядь, забирали? Да не было нахуй такого. Даже в той же Украине, которая защищается, она не вывела с тюрьмы никого. Не вывела. Особенно маньяков, тюремщиков, которые убийц, блядь. Хуя себе. А из-за того, что, блядь, путинский режим сам по себе убийца, нахуй, ему как раз такие головорезы и нужны. Аңлайсыз шуны? Шуларга безгә, дуслар, безгә однозначно, блядь, нахуй нужно, как говорится, для начала, чтобы избавиться от этих головорезов, для начала нам самим тоже нужно будет, нахуй, головорезами, блядь. Мы будем, нахуй, по головам ходить, нахуй, по узкожопым головам ходить до тех пор, пока эта мразота, нахуй, не успокоится до, как говорится, спокойного состояния, блядь, что нахуй. Как говорится, зубами об стенку, нахуй. Вот и все. Вот, в Уфе арестован бывший председатель из той категории, давайте, вот, Госкомитета Республики по жилищному строительному надзору обвиняют в получении взяток. Вот, допустим, вот за взятки. Бывший председатель Госкомитета. За взятку. И ему дают предусмотрено частями обвиняемого в совершении преступления, предусмотрено частями 5 и 6 статьи 290 УК РФ. Получение взятки в крупной, особо крупного размера группы лиц по определению сговора и заключение по сроком на 2 месяца. Вот теперь смотрите. Ну, этот уебок явно скажет, блядь, я хочу воевать, и пойдет воевать. И тут вот на 2 месяца его закрывает. Теперь прикиньте, в Новом Башкортостане и в Татарстане вот такая тема. Допустим, мы ловим, все, мы же, вот, допустим, я сейчас это говорю, мы это же потом в дальнейшем и на бумагу вытащим, Аллах берса, что будет вот такая конституция, статьи такие будут, там кодекс, блядь, правовой и так далее. И вот там, блядь, где написано 2 месяца срок, нахуй, у нас будет, нахуй, коррупция, нахуй, расстрел. Маньяк, расстрел, нахуй. На месте, блядь. Можно даже не приводить их, блядь, куда-то, нахуй. На месте можно хуярить. Поймали на месте, нахуй. Видеокамера включается и расстрел на месте, нахуй. Примерно так, блядь. Чтобы, блядь, нахуй, даже не открывать, нахуй, судебные какие-то дела, просто ёбнуть и все, на месте, нахуй. Таким показом мы, как говорится, докажем, государство докажет людям, что коррупция, маньякские дела, блядь, всякая вот эта поеботина, нахуй, не будет прокатывать, нахуй. И народ как шелковый станет, нахуй. Вот такую тему нужно будет вести, блядь, это обязательно. Особенно, нахуй, еще такая тема может быть, нахуй, подобие, еще такая тема нацизм, блядь. Вот такая тема, блядь, да, ведь? Вот как сейчас, блядь. Как они говорят, какая-то, блядь, сука, что за, блядь, предатель Родины, как это, блядь, как-то хуйня у них сейчас вышла, блядь, новая тема, статья, блядь. Вот типа того, блядь, типа предатели Родины, блядь. Что-то в этом роде, блядь, как они выбрали, блядь. Не помню, это, сука, их ни слова. Вот из этой категории, короче. Допустим, появляется какой-то нацизм Башкортостанда, Татарстанда. Явно, блядь, это ожидать можно от узкожопых. В этот момент, как раз-таки, как говорится, так скажем, институты ислама должны подключаться. Вот, допустим, именно по нацизму. Подключаться, и, получается, лечение этих людей должно проводиться. Или выдворение в ту местность, где их дохуя.
Вот, допустим, из какой-то нации оно образовывается, нацизм, а вы отправите их в их регион нахуй. Допустим, вышел какой-нибудь нацист, допустим, мариец. Мы же не знаем, допустим, да? Башкортостан, да. Все, Мариэль его отправить нахуй. Вот и все. Выселить нахуй. В крайнем случае, блядь, в крайнем случае, можно, как говорится, посадить на своей территории, но в дальнейшем этот человек не должен уже жить в Башкортостане и в Татарстане, потому что он проявил нацизм. А в таком виде узкожопые явно дохуя будет их, блядь. Потому что они не смогут, наверное, протерпеть тот момент, когда Башкортостанда, Татарстанда будет править наша нация. И в этот момент вот эти реакции будут дохуя, блядь. Дохуя будет этих реакций, потому что узкожопыларно битен курптурасыз битен, да. Только сегодня вот читал, в Нидерландах сидит этот хуй, блядь, недовольный. И типа говорит, нас убивает тут, блядь, 5 человек, блядь. Туда-сюда нахуй. Хутахбаш. Где ты нахуй, блядь, в Европе видел, что узкожопых убивают, блядь? Это что за нахуй, блядь? Паникер ебаный, блядь, нахуй. Здесь в Европе, блядь, если ты под раздачу куда-то попал, да, тебя могут убить за грабеж, там, за что-то, блядь. Но из-за того, что ты там русский, в Нидерландах, как будто нидерландца от русского можно отличить, блядь. Вот это меня убивает, нахуй. Ёб твою мать. Если ты не пиздишь, блядь, на русском, везде, блядь, нахуй. Ты можешь прокатывать просто так, как местный, блядь. И как будто, блядь, ну, так скажем, такой, блядь, невъебенная нация, да, которая, блядь, везде светится, нахуй, и все могут его вычислить, нахуй, блядь. Шуларға, в первую очередь, шул нацизмны құрыту үшін, блядь, Башкортостан, Татарстанда мы должны жестко тоже проводить так какие-то акции, блядь, мощные. Вот опять, нахуй. Задержанный глава Госжилнадзора РБ требовал 2,5 миллиона за застройщика логистического центра Озон. Из-за этой той тематики, блядь. Давлетшин какой-то. Давлетшин, блядь. Вот тут еще какое-то интересное, блядь. Мигрантов, избивших уфимских фельдшеров, отправили в колонию. Прошлой осенью у бара тет-а-тет на Аксакова дрались посетители. Мордобой продолжался у больницы по соседству. Медики решили разнять толпу и в итоге пострадать сами. Одному сломали лодыжку, достались и машине у скорой. 3 из дежурных получили срок от 1 до 2 лет исправительной колонии общего режима. Ну, вот такие, если мордобои какие-то происходят, то, само собой, расстрела никакого не должно быть, блядь. Ну, как говорится, должны срок дать. И все нахуй. Так. И самое главное, срок одно, блядь. Зинданда, блядь, оларны сразу, короче, эшке тотындырга керек. Вот, допустим, вот в Германии вот такая тематика. Короче, если чувак сидит, короче, какой-то период, ну, допустим, от месяца и больше, то ему положена работа. Вот именно не то в смысле положено, типа, должно. Нет, именно положено. Положено. Вот, понимаете, как смысл, блин, идет? Не все могут работать. Не всем это дано. Вот таким, под таким соусом оно дается, прикиньте. Поэтому, исходя от этого, в пидорасии, само собой, заставляют работать. Башкортостанда, Татарстанда нужно создать так, чтобы каждый, кто присел за что-то там, блядь, там на год, на 2, там, да, им, как говорится, нужно давать на выбор какую-то работу. Из-за этой работы, которую он будет ходить, как говорится, да, он будет зарабатывать нормальную энную какую-то сумму. Допустим, по Германии знаю, короче, вроде бы, блядь, в день не спиздеть то ли 10 евро, блядь, ну что такое нахуй?
Ну, как-то вот так, блядь, день 10 евро, наверное. Короче, 300 евро в месяц, короче. Вот такая зарплата вроде была. Там, как я понял, блядь, как мне говорили, столярный цех, блядь. Какой-то столярка там, блядь. Не знаю, что за столярка, конечно, интересно, нахуй. Но суть такая, блядь, нахуй. Столярка, я как понял, блядь. Там по-разному, наверное, блядь. И еще есть, где собирают всякие, блядь, эти удлинители, нахуй, вот такой электронный какое-то место, нахуй, где сетевые кабели туда-сюда, вот такая хуйня, короче. Вот так вот. И смотря сколько там работаешь, короче. В день столько, блядь. Хочешь, выходишь, работаешь. Не хочешь, не выходишь. Но если ты уже подписываешься на работу, то ты должен уже ходить на работу. Вот примерно так. Шуларға, я считаю, что в первую очередь, блядь, зинданларына Башкортостанда, хам Татарстанда, в первую очередь вот эти старые зинданы, узкожопых, нужно будет все перепроверить. В первую очередь. На подвалы, подобие как у осадов, блядь. На все вот это, блядь. Исторические данные, блядь. Все это заснять на видео. Вывести это все нахуй по всем эшелонам на земле. Везде по новостям. Что творилось в путинском режиме. Что творилось в хабировском режиме, блядь. Кадыровском режиме, нахуй. Где кого пиздили на подвалах там, блядь. Вот эту всю хуйню нужно будет нам, блядь, доносить до людей. Показать это. А потом только эти места разрушить. Разрушить. Вот Сидная, что они будут делать, я не знаю. Мы пусть кумим ташлаем, блядь. Потому что это все напоминает такую, знаете, ужасное, блядь. Ужасное что-то, блядь. Джаханнам, понимаете? Поэтому я считаю, что Башкортостан буйында һәм Пермь, Челябинский, койда мына зиндан бар, Оренбургта, бөтен жерде нужно будет все снести. Все снести нахуй. Для начала это все заснять до минус какого-то там этажа, если там есть минус этажи какие-то. Все заснять на видео, там репортаж, вся хуйня. А потом уже полностью взрывать и уничтожать. Вот, отцеплять всю территорию, взрывать, уничтожать, полностью закапывать нахуй это место, разравнивать его нахуй и, как говорится, пускать по какой-то, блядь, путевое дело эти места, блядь. Или вообще оставить как в разрушенном, разравненном состоянии. А потом уже Башкортостан буйынша начинать строить цивильные тюрьмы, цивильные, где, как говорится, в каждой комнате минимум по 2 человека должно быть, допустим, двухъярусная кровать, это должен быть, короче, душ, туалет, раковина, как говорится, унитаз, само собой, бронированное окно, бронированное стекло, решеток не должно быть на окнах, в каждой комнате телевизор, интернет, вся хуйня, короче, шкаф, стул, стол, как говорится, или общая столовка, или в каждой в комнате кушает, это тоже можно будет решить. И потом при, ну, таком, так скажем, блядь, не в закрытом состоянии, когда люди ходят, какой-то актовый зал, типа актовый, где люди просто сидят там, книги читают, играют, блядь, какие-то игровые, блядь, инструменты. Общая кухня, где все инструменты привязаны, такие не опасные, больше пластмассовые, так скажем. Кто-то может там, как говорится, приготовить себе что-нибудь там, пожрать там, допустим. А откуда деньги? Как раз они будут работать, и на эти работающие деньги они могут себе покупать какие-то там вкусняшки, там, ну, еду такую, да, ведь вся хуйня вот такая. А снаружи, по идее, ну,
Если какие-то вещи можно будет приносить, какие-то нет, а так в идеале снаружи ничего не таскать. Все должно быть внутри. У людей должны быть деньги, они покупают все, едят там, все тихо, мирно, все живут. Вот примерно вот такая система. Ну, конечно же, там построение утром, нахуй, 1, 2, 3, посчитайся. Этого дерьма не должно быть. Ничего такого не должно быть. Каждый, блядь, заходит по своим тюрьмам, по своим камерам, нахуй, по 2 человека, допустим, и так далее. И есть, конечно, еще такой момент, нахуй, должно быть нижний этаж, подобие карцера, но только этот карцер, блядь, должен быть тоже таким же нормальным, где долбоебов каких-нибудь, ну, бывает псих ебанутый, с кем-то передрался там, внутри тюрьмы, и виноват. И чтобы отделить его от кого-то на какое-то время, как наказание, спускать в карцер там, недели там, на 3 дня. И постоянно навещать. Само собой, его будут смотреть тоже так же. Карцер тоже полностью будет оборудован охраной и так далее, которая будет смотреть, что происходит там, да. И спрашивать, ну что там, успокоился ты? Успокоился? Если он все говорит, успокоился, все, буянить не будешь? Нет, не буду. Все, запускать его в общий этот этаж, в общий этаж, и все, начинает дальше жить. Вот примерно вот такая система. Постоянно, как говорится, работать должны психологи, постоянная социальная помощь любая, медицинская помощь, и, само собой, конторка вся должна быть некоррупционная. Менты, которые, не дай Аллах, блядь, там рукоприкладством начнут заниматься, эти менты сразу должны, как говорится, объявлены под расстрел. Вот любой мент, который поднял руку на этого посидельца, должен приговорен сразу на расстрел. Безоговорочно, нахуй. Посаживать него, сажать дальше, не надо, нахуй. Сразу расстрел, нахуй. Потому что мы видим асадовскую систему, нам не нужны такие, нахуй, гондоны из Джаханнама, которые, блядь, мучили людей. Сразу рукоприкладство от мента, все, расстрел мента. Не который сидит, а расстрел мента должен происходиться, нахуй. Сразу, на месте, нахуй. Это его устав должен быть, блядь. Кто будет браться туда на работу ментами, да, вот это охранное предприятие, сразу там будет у них, у каждого книжечка, нахуй, в кармане, что он должен, что не должен. Он должен это зубрить, как говорится, знать от и до, блядь, свои эти права, блядь. Примерно шулай, блядь, понимаете? Вот только таким образом мы сможем построить, блядь, какое-то демократическое общество. Только таким образом. Потому что зинданлар это та часть людей, которые ошиблись. Мы не должны их, как говорится, наказывать, как в тюрьме Асада, в тюрьме Путина, Кадырова, сажать их на кол, сажать их на бутылку, блядь, на вантус и так далее, блядь, нахуй. Нет. Все должно быть человеческий образ, человеческий, потому что biz betida musulmon davlat Boshqirdiston ham Tataristonda qurg'ovlimiz, поэтому har bir zindonlar bularga tegish kishicha, kishi onda yasharga bora по своей ошибке. Он не должен попадать в бетонные, нахуй, полы, бетонные стены, нахуй, какое-то, блядь, серое здание, убогое, нахуй, где-то минус 4 этажа вниз, нахуй, где ты там, блядь, от холода сдохнуть можешь, без одеяла, без ничего, без жрачки, нахуй, или там место у параши, нахуй. Нет. Все цивилизованно. Если кому интересно, вы можете посмотреть, допустим, Prison, вот напишите Prison Norway, вот этот на гугле, и погуглите, и посмотрите, какие тюрьмы в Норвегии. Очень цивильные, нормальные. Иноагент. Да, спасибо, иноагент, да. Вот, насчет иноагентства, такого, как я до этого уже говорил, блядь, насчет вот этого всякого закона, которого, блядь, будет чмырить, получается, обычный народ чем-то,
у нас как бы это такая тактика не должна быть. У нас конкретика должна быть, как я высказывался, допустим, марийцы там или кто-то там включили нацизм, да, вот увидели мы нацизм. Вот вы видите, допустим, по Германии нацизм, да хуя, вот в Германии есть нацизм. Я видел нацизм и в Норвегии. Он есть, а особенно в узком мире он будет. Даже он будет даже со стороны татар может оно выходить, блядь, или башкортов, мы не знаем, блядь, ото всех, блядь. И в этот момент мы должны конкретно четко выписать это в Конституцию, что он, блядь, если нацизм, блядь, проявляется от другой нации, чем, блядь, башкортов и татар, кто вообще там живет, блядь, по определению должен жить, да, ведь там башкорт жира, татар жира. И в этот момент мы должны понимать, что этот по нашему адресу попадает, получается, значит, этот нацизм проходит, блядь, против нас, и мы должны будем, нахуй, этого человека, грубо говоря, как вот иноагента, да, ну так, не агент, блядь, ну, имеется в виду ликвидировать в его страну. Это называется депортация, потому что, как говорится, этот человек мешает обществу жить. Вот и все. А вот этот нацизм, который, вот эта левая партия, правая партия, это пидорасистское путинское движение в Германии тоже, которые любят Путина, вот из этой категории. Это партия нацизмов, нацистов. Но их Германия все равно держит. Почему? Потому что им это надо, интересно им. Потому что, блядь, вдруг забушевают мусульмане, арабы, и на них это все это загонять нахуй. Там против турков, мусульман, арабов и так далее. А bizde все наоборот, блядь. Все наоборот. Допустим, вышли они против ислама, какая-то сука, блядь, да, и вышли кто-то, блядь, против башкиртов или татар, там скажут узкие глаза, блядь, иди нахуй, или что-то вроде. Все, мы должны поймать на этом же моменте человека, допустим. Этот человек тоже не должен быть долбоебом. Если такую тему он увидел, должен это все заснять на видео или как-то, я не знаю, доказать, что это было. И тем самым этого человека, если он реально другой нации, он же не скажет татарину, татарин, чурка нахуй. Он же не скажет так, блядь. Или башкорт не скажет, башкорта что-то не то, блядь. Явно это другой нации человек будет это, такую тему гнать нахуй. И таким образом, получается, мы должны будем этого человека выпроводить. Ну, это все касается, конечно, я намек даю узкожопым. Понимаете, весь спектр вот этого всего высказывания идет, конечно, я так просто, чтобы не все, вы не говорили, что, блядь, да такой себе нацист, сука, сидит тут, марийцам я намекал, просто марийцев пример приводил. А так это все, блядь, в адрес узкожопых, понимаете, от марийцев такого мы не увидим, не услышим. Вот, это узкожопом нахуй. Узкожопом, блядь, нахуй, это такая будет, блядь, такая, знаете, вот... зачистка, да, это с нашей стороны, это будет как выглядеть зачистка узкожопых из Башкортостана с Татарстаном, чтобы их уменьшить с нашей территории и загнать в это московское болото, или где там они останутся жить, где они там будут, или в ГУЛАГу нет будут жить. Я не знаю, где они будут жить, нахуй, если их украинцы пустят в московское болото, нахуй, оставят их там, значит, туда мы отправлять будем. Куда, блядь, узкожопые выпроводятся со своим, сука, Моисеем, куда они пойдут, нахуй, мы туда их будем отправлять. Вот примерно так. Главное, Башкортостан мен Татарстанда хужа біз біліп қаларға тиіспіз һәр вақыт. Допустим, біз өліп кеткеш те, біздің артыбыздан қалған халық бізді доктринаны алып баруға тиіс була. Бізді юл белән баруға тиіс ул. Это ихняя, блядь, жесткая задача будет. Вот как у этих яхудов, долбоебов в этом идет такая полное угнетение других, блядь, в Палестине. Вот такая же система у нас должна быть. Но только мы не будем нападать на них, блядь, и ебашить всех русских, блядь, в Башкортостане, в Татарстане, как этот Нетаньяху ебан, блядь. Мы же не долбоебы, мы же мусульмане. Мы же, как говорится, уважаем нашего Мухаммада, пророка нашего и так далее, да? Поэтому, исходя от этого, мы же не маньяки какие-то, подобие этих, блядь, сионистов сраных, блядь. И исходя от этого, мы чисто, как говорится, дадим волю всем, но условия будут такие, блядь. Выебнулся, алюки нахуй, пиздуй в московское болото нахуй свое, все. Тебе закрыт нахуй въезд на всю жизнь в Башкортостан.
и Татарстан. Вот примерно вот такая система должна будет работать. Почему? Потому что мы выдавать будем свои паспорта. У нас будут паспорта, как говорится, свои. Башкортостан белән Татарстан красивые такие, иншаллах, будут матур шундай паспортларыбыз булачак. И никакого нахуй двухглавого орла не будет нахуй. Бездә булырга может алдында бүре, блядь. О, бүре, мана бүрене рисуногын коюп койган можно, паспортны прям битенә бүре. Татарстан белмим нәрсәне куя. Мына без башкортлар бүрене куярга может, без бик матур чыга мына бүре. А арткы ягында гаилә бүреләре, семейный бүреләр. Там әтәсе, әнкәсе һәм балалар шулай. Матур итеп утыралар шулай. Мына вот примерно вот такую эмблемку можно будет сделать. Это охуенная тема будет. Даже везде, где гербы там, везде можно будет пускать наш всякий в рисунок бурылярно использовать. Бик матур килеп чыга дип уйлыйм. Шулай. Шуларга, дуслар, вот нужно как бы вот эти вещи, вот сейчас надо планировать эти вещи, чтобы мы как бы, когда мы придем к этому моменту, не тупили, не бегали, ой, мы сейчас это будем сейчас, это делать вот как вот сейчас, это будем делать, это будем. Нет, этого не должно быть. У нас должно быть это все заранее. Мы же не как эти придем какие-то вот как вот сирийцы, бах, пришли и сами не поняли, пришли, блядь. Нет, у нас мы понимаем, что мы придем, мы уже готовимся к этому, что мы придем, и поэтому мы должны, как говорится, уже четко подготовленные к этому моменту прийти, что каждый будет свое дело выполнять. Допустим, тегуши теге, флаглар теге башлый, кемдер паспортлар яши башлый, кемдер акча печатать башлый. Мана шундай тематика безда уже бөтен должно быть фабрика, так скажем, государство должна быть готова, так скажем, в устном виде, а его просто исполнить придется и все в физическом облике. Шулай, шуларга бектеге матур планлар күбенде Аллага шүкүр. Но главная задача, мына, чтобы теге без Мәскәүгә барып китеп барганда, үлеп китеп калсак инде, сам всегда бит исләтәм шуны, кулагыбызга салып куйгыз шуны. Үлеп китеп калсак, безне тактиканы кертергә. Без әйтеп үткән эшләрне полный рус кертергә. Допустим, если даже этих единомышленников среди нас, которые пойдут с нами, до одного всех перебьют, и никто не останется, но вот кто-то должен уловить вот эту систему независимости Башкортостана и Татарстана и именно построить такую, которая в первую очередь, первая самая очередь, бер кемгә буйсынмаска тиешләр. Бер кемгә буйсынмый торган дәүләт буларга тиеш. Башкортстан белән Татарстан. Напали на нас, мы вместе даем отпор. Напали на одного, даем вместе отпор. Напали на другого, даем вместе отпор. Мына шундай система буларга тиеш. Допустим, бер кул сызлый икән, икенче кул ярдәм бирергә тиеш, икенче кулга сызламас өчен. Мына примерно шулайрак инде, понимаете? Вот только таким образом мы сможем достичь какой-то идиллии в двух наших республиках. Понимаете? Вот представили, как, допустим, Ичкерия и Ингушетия. Вот они должны быть вместе как-то держаться, я думаю. В Дагестане то же самое, допустим, аварцы с кем-то будут держаться. Вот примерно вот такая тематика должна быть, понимаете? Вот чтобы у нас бок о бок стоящие должны быть братья, так скажем, татарлар, башкортлар, уртада, мында казахлар еще, понимаете? Вот примерно вот такой мы должны быть распространены и выдвинуты, как говорится, по всему вот этому полушарию нашей земли, где мы будем находиться, вот в таком лозунге. Теперь, вспоминая тот разговор, где живут ульяновские татарлар, как он перечислял же этот, и Кутахбаш, который юрганлы татар какой-то, с юрганом со своим, блядь. И вот насчет других районов, вот как раз таки по этой тематике давайте добавим. Другие районы, где остались татарлар, я вам уже раньше высказывался, что мы их всех пригласим, Башкортостан для Татарстанга. Всем будут выдаваться бесплатные дома. Все обстановка, какая будет внутри татарского и внутри Башкортостана, будет Аларгада все это действовать. Новоиспеченные, так скажем, как они новоиспеченные?
Просто место дислокации поменять еткен татар белән башкортлар кайтып килгән. Себердән кайтып килерләр, әле Алла бирсә башкортлар Кубанда, Себердә. Татарлар, менә шулар бөтенесенә сразу ызба бирергә без тиеш булабыз. По ихнему желанию. Захотят, любой район они должны будут выбрать, и туда мы должны будем им обеспечить дом. Вот примерно шулай. И таким образом мы будем заселять свои территории. И нам не нужно будет для начала сразу запихивать внутрь Башкортостана и Татарстана с Азии людей. Потому что с Азии людей мы будем распространять больше, знаете, куда? Где много узкожопых. Вот в те края. Перем, Коми. Вот туда будем, как говорится, приглашать всех, кто захочет жить внутри Башкортостана. Вот в те места мы будем заселять, как говорится, соседние регионы, точнее регионы, да и было, соседние государства, которые захотят переехать в бывшую Пидороссию, так скажем. Вот примерно так. В Новый Башкортостан, кто захочет переехать, в новые земли. А вот по старой, старинке, где старый Башкортостан был, там будут все наши. Вот я так думаю. Потому что үзебезнекеләр яшасын исторический жерләрдә. А яңа жерләрдә яшасыннар яңа кешеләр. Потому что безгә барыбер ул җирләр якын булмаячак. Якын булмаячак. Это нужно будет пройти время. Якын була ул безнең балаларыбызга в дальнейшем. А без анарга хәтта үлеп китәбез уже. Шулай. Шуларга без самое главное должны сосредоточиться именно внутри экономического вопроса, чтобы һәрбер кеше должен получить бесплатный дом. Һәрбер кеше. Почему? Потому что интрига именно того, чтобы он переехал, это в первую очередь обеспечение жильем. И нет жилья, и человек приезжает, за свой счет должен купить дом, переехать. Нахуй скажет, блядь. Я же живу здесь, блядь. Понимаете? Плюс, блядь, когда он будет переезжать, ему же там надо будет дом свой продать или что-то там, блядь. Он его хуй знает, за 3 копейки продаст. Он не сможет его продать, может. Кто его знает? В другие регионы же мы не можем отвечать, что они будут богатые, блядь. И поэтому biz үзебезнең регионнарга җавап бирергә тиешбез. Башкортстан белән Татарстанда бездә бөтенләй бер җитәрлек нахуй ресурслар до хрена, и мы любому человеку сможем обеспечить жильем. Любому. Агач җитәрлек инде. Главное, брустан ызба гына салып бирәләбез инде. Бер мунчасы белән ызба, туалет куеп бирәләбез инде. Мин менә шулай дип уйлыйм. Я же не говорю, вытяжки мы им будем давать. А будем давать там, где они хотят. В любом районе, блин. Втыкнули по карте, сказали, бурзяне они будут жить. Бурзянга, жибарабзаларна, манашлай. Самое интересное тут еще вот эту чуть хитрая сторона наша будет здесь, разработки будет ходить, подымать аулларна. Егылган мына иске заманда калып киткән безнең ата-бабаларыбызның авылларыбыз бар бит инде. Мына, допустим, минем нәнәмнең авылы Шапай авылы. Шапай авылы, блядь, шул Шапай дигән сүзне мы должны истребить, нахуй. Мы уничтожить должны это слово даже, блядь. Шапаева, блядь. Пугачева, Шапаева, ёб твою мать. Что за слова, блядь? И поэтому, надеюсь, этот Шапай авылы рано или поздно мы сменим на какие-нибудь другие названия. Вот, мест с имен тех, кто там жил, допустим, с любой урамдағы фамилияны алабыз да, исемен қойып қоябыз шонда, ауыл исеме етіп. И шулай тұрып, шул ауылларда, допустим, Шапай ауылы, допустим, кеше уже қашып біткен болса, и нам интерес туда завести их. И вот наша задача строить в этих аулах уже государственные дома. Государственные дома, как и раньше, выдавали нам тоже вот эти всякие кирпичные дома, строили туда-сюда. Таким образом, нам тоже надо будет там строить государственные дома с какой-то куском земли, там 50 соток, допустим, да, это на человека 50 соток земли, и на всякие... само собой, чтобы у него был огород там, бәләкәй бакчасы булсын, огороды булсын, туда-сюда бәрәңге утыртып. Ну, яшәргә, интерес должен быть. И вот таких домов до хрена строить по всем районам Башкортостана, и по Новой, по Перми, там, по Коми и так далее. Везде застраивать дома и туда уже заселять. Допустим, они выбирают,
ну, допустим, район какой-то. Но у нас Шапай ауылындағына бар, допустим, үйлер. Ну и все, шунда бара. Как бы выхода нету. Вот есть дома, вот туда идут, потому что мы должны будем именно заселять те пространства, где мы должны возрождать. Возрождение аулларна. Вот задача наша будет такая. Тяжело будет, если они скажут, то они могут уже потом уже за свои деньги с маленькой процентной ипотекой и так далее, у нас проценты будут копеечные, взять себе где-нибудь в другом месте дом. Или в дальнейшем этот дом поменяться с другими, короче. Похуй, короче, это не наше дело уже будет, мелочь нахуй. Короче говоря, суть, самое главное, выбор территории будет стоять от них. Все, мы не можем их заставить. Все, сен шунда кетесің, Бурзанда яшайсың, или там Стертамокта яшайсың, Шапайда нахуй. Нихуя. Выбор за ними. Вот и все. Потому что олар туғанлары қойда якын болса, Сібірден келіп қайтса, оны туғаны бар қойдадыр, қойсы райондадыр, Ушалыда, допустим. Вот Ушалыға қайтып келе ол. Мы не можем, блядь, передвинуть другую в ебеня куда-то, блядь, понимаете? Это будет как-то не по-человечески. Шулай. Поэтому каждый шаг наш должен быть, понимаете, кишелекле, понимаешь? Біз бит халық үшін тырышабыз бетін. Мына біз, как этот, халық партиясы, как-то приколист бар бетін. Халық знает. Вот именно халық знает. Халық нәрсе десе шу болырға тиіш. Халық білән генә біз нәрсеге тұтабыз. Халық нәрсе дей, шуны халыкны сүзләрен біз эшләп бирергә тиеш булабыз. Халық, главное, как говорится, должен быть доволен с нами. И каждый халыкны безгә дуга кылганы, безгә шунсы, безгә плюс булып чыга. Вот крути, не крути. Чем какой-то от них получать вот осаду, допустим, они получают полный джаханнам, короче, да, желание, чтобы они попали в джаханнам. Зачем нам это надо? Понимаете? Бу дөньяга без килгән без әз генә яшәргә, блядь. 100 ел гына, грубо. 100 ел. Шул 100 елны, блядь, джаханнамга эшләп китмәгәндә, блядь, яшәп хотя бы шансом, давайте будем уходить в рай, а потом уже дальше уже Аллах Таалам сам решит, куда нам, налево или направо. Шулай, сагат 5:30, туганлар. Давайте, наверное, будем завязывать, потому что, блядь, сагат 7:00 у меня этот будет уже фаджр, дурдом. Шулай, так, тут что пишет Слава России, да. Великой России не будет, блядь. Андрюшка, нахуй, в пидорасию, нахуй, в свою мы засунем тебя в московское болото. Так что не ссы. Паша Раша, блядь. Чем накурился, иди спи, нахуй. Как говорится, блядь, кутағымны суыртырға сеңа берсам, блядь, может потом пойду спать, блядь. А так... Что за Славик Рапсийский? Кому-то нужен Башкирия. Пупсик. Славик Рапсийский. Кому-то нужен Башкирия. Вот ты точно там не нужен, блядь. Пупсик, нахуй, какой-то, ёб твою матовский, нахуй. Давайте, туганлар. Этсеккенлер шаға башлады шекеллек уже. Котолы юалардан, блядь. Тынышкына юкларга ятык, блядь. Шулар белән этот конец стрима неохота завершарга. Куттак башлар, нәрсә йоклап яттыгыз, иртәрәк чыгырга, Андрюшкалар, блядь, нахуй. Раньше надо было лазить, суки ебаные, нахуй. Хуй вы так поздно вышли, ублюдки. Заходите так, что завтра пораньше, когда там, или когда там у меня будет сназ. Подпишись, уебок, нахуй. Каждый уебок, Андрей, Паша, Пупсик, подпишитесь гандону, чтобы вы знали, блядь, когда я буду выходить, уебки. Выходите под конец стрима. Выходите как люди нормальные. Как начинается стрим, блядь. Давайте. Туганлар, исән сау, рәхмәт утырганларга, или 9 кеше утыра, белмәем, кайдан утыралардыр инде. Ну, монамды куттак башлар безгә, как говорится, куттакы да кирәкми. Син дә шулай инде, этсеккән, Пупсик, блядь, нахуй. Барып пәттәген кашлап, нахуй, ят шунда, нахуй, сәгенеп. Тыныч йокы, или там, гутен морген всем. Хайр.